На острове Готса вечернее солнце ложится на желтые плиты так низко, что швы между ними становятся почти черными. В Иране под пустыней уходит вдаль ряд круглых колодцев, и по ним можно угадать реку, которой не видно с поверхности. В Египте каменные ступени спускаются к Нилу, и одна отметка на стене когда-то могла решить, будет ли у деревни зерно или долг. Древность сохранилась не только в царских гробницах. Иногда она стоит в поле, работает под землей или молча измеряет воду. Название будто подсовывает простое объяснение. Здесь, мол, работали великаны. Но если встать во дворе Гантии на Готса, легенда почти мешает. Перед вами не сказочный замок, а низкий островной двор. Медовый известняк, сухая трава, темные щели между плитами и солнце, которое уже клонится к морю. Камни не выглядят легкими даже сегодня. Некоторые блоки наружной стены выше человека, а вес отдельных плит измеряют десятками тонн. И вот тут начинается неудобный вопрос. Эти плиты поставили люди, у которых не было бронзовых инструментов, письменных приказов, колесниц, столицы с царем и налоговой конторой. До пирамид Египта еще оставались века, до больших империй тоже. На маленьком острове в Средиземном море жила земледельческая община, и она почему-то решила вложить невероятное количество сил не в крепость, не в дворец, не в порт, а в каменное святилище. Местное имя связано с гигантами, это правда, но самое странное здесь не великанская сказка. Самое странное, что обычным людям удалось сделать то, что очень похоже на работу государства, когда государство рядом еще не видно. Гантия важна именно этим. Она заставляет смотреть не на одну огромную плиту, а на невидимую толпу вокруг нее. Тех, кто сеял зерно, варил еду, плел веревки, выбирал камень, спорил у входа и снова приходил утром. Чтобы понять этот храм, нужно на минуту уйти из двора к камню, который еще лежит в земле. Мальтийский известняк разный. Один мягче и податливее, другой плотнее и грубее. Для строителей это была не геология из учебника, а выбор руками. Где плита пойдет на стену, где ее можно подровнять, где трещина сама просит продолжения. Точных инструкций они нам не оставили, но камень подсказывает простой набор решений. Глыбу отслаивали, оббивали каменными молотами, подводили рычаги, а потом начиналась самая дорогая часть работы – не поднять, дотащить. На острове нет бесконечного леса, нет армии рабов из учебной картинки, нет железных кранов. Значит, каждый метр стоил еды, воды, времени и согласия. Плиту могли вести на волокуше, перекатывать на каменных шарах, тянуть веревками из растительных волокон. Такие шары находили у мальтийских мегалитов, и они хорошо объясняют, почему тяжелый блок мог сдвинуться без чудес. Но даже лучший прием не отменяет главного. Кто-то должен был кормить работников, следить за сезоном, решать, когда поле подождет, а когда храм важнее. Вот где появляется настоящая инженерия. Она не только в рычаге под плитой. Она в том, что десятки людей делают одно и то же в один день, не разбегаются и верят, что тяжелый камень стоит их усталости. Когда камень наконец стоит в стене, Гантия перестает быть кучей мегалитов. У нее есть ясный маршрут. Сначала узкий вход из вертикальных плит и перекрытие сверху, потом двор, потом внутренние округлые камеры, которые археологи называют апсидами. Слово сухое, но форма понятная. Человек идет по оси, а по бокам открываются закругленные пространства, будто храм не сразу отдает центр. В Гантии рядом стоят два таких храма, обнесенные общей стеной. Южный крупнее и древнее, северный примыкает к нему почти как продолжение чужой мысли. Это уже не просто тяжелая работа, это план, повторение, память о том, как должно быть устроено священное место. Внутри находили каменные алтари, следы огня, кости животных и обломки фигурок. Не табличку с объяснением, конечно, письменности у этих людей не было. Но порядок движения и вещи внутри подсказывают, что сюда приходили не переночевать. Здесь собирались ради обряда, ради общего действия, ради смысла, который стоил камня. Попробуйте удержать одну рабочую сцену. Плита медленно подходит к входу, веревки натянуты, под полозьями скрипит песок и дробленный известняк. Несколько человек смотрят не на небо, а на нижний край камня. Если он уйдет в сторону, вся сила станет опасной. Еще рывок. Еще короткий приказ жестом. И когда блок входит на место, в тишине появляется не чудо, а договор между людьми. Поздняя легенда сделала эту работу проще для памяти. Великанша принесла камни, и вопрос закрыт. Так людям часто удобнее. Сказка выдерживает вес, который трудно объяснить буднями. Но археология возвращает тяжесть на землю. В
В 1827 году Джон Отто Байер начал расчистку Гантии, и перед европейскими любителями древности открылось нечто куда старше привычных античных руин. Позже мальтийские исследователи, среди них Темистокл Замит, стали смотреть на такие места уже внимательнее, не как на курьез, а как на ключ к неолитической Мальте. Ранние раскопки были грубее сегодняшних, часть слоя потеряна, верх храма не сохранился. Это честная цена старого открытия. И все равно главный след остался. Две постройки внутри одной стены. Апсиды, пороги, плиты, которые пережили своих строителей более чем на 5000 лет. Сегодня Гантия входит в список мегалитических храмов Мальты под защитой ЮНЕСКО, но ее сила не в табличке у входа, она в простой мысли. Маленькое островное общество могло собирать труд так же уверенно, как собирало урожай. Не потому, что им командовал мифический гигант, потому что вера, еда, сезон и техника сложились в один общий ритм. Легенда оставила великанский след, камень оставил человеческий. И дальше мы будем искать именно такие следы, вещи, которые молча пережили тех, кто дал им форму. Сверху пустыня Уганабада выглядит почти пустой. Пыльный горизонт, рыжая земля и вдруг цепочка круглых отверстий, уходящая дальше, чем хватает глаза. Кажется, будто кто-то аккуратно продырявил равнину, но под каждым отверстием ни клад и ни ловушка. Там проходит трасса воды. Невидимая река, которая могла кормить поселение веками, без колеса, без мотора, без плотины. Вот странность. Если нужна вода, привычная мысль проста. Выкопай открытый канал и веди его к полям. Древние мастера Уганабада сделали наоборот. Они спрятали канал под землю на десятки километров. Это дороже, медленнее и опаснее. Значит, у пустыни была такая цена, которую нельзя было заплатить иначе. Удержите эту картину. Человек стоит на жарком плато восточного Ирана, видит горы вдали и сухую почву под ногами. Где-то глубже лежит водоносный слой. До него не дотянешься ковшом и воду не поднимешь насосом, потому что насосов здесь еще нет. Но если найти правильную высоту и правильный уклон, вода сама пойдет туда, где живут люди. Канат или Керис не спорил с пустыней в открытую, он обходил ее. Солнце не могло выпить поток, ветер не заносил его песком, а линия круглых шахт сверху была всего лишь следом большой подземной работы. Главная хитрость каната в том, что он начинается не там, где нужна вода, а там, где земля уже хранит ее. В предгорьях дождь и талый снег просачиваются в рыхлый грунт, собираются в водоносном горизонте и медленно идут вниз. Мастер ищет место, где этот слой можно перехватить. Там роют самый глубокий ствол. Его называли материнским колодцем. Дальше начинается терпение. От будущего выхода воды у поселения к материнскому колодцу тянут тоннель с мягким уклоном. Не крутым, а едва заметным. Если сделать слишком резко, вода размоет дно и унесет стенки. Если слишком ровно, она встанет. Канат держится на очень простой силе, но требует почти упрямой точности. Земля падает быстрее, чем тоннель, и потому поток идет сам. Круглые отверстия на поверхности нужны не для красоты. Через них поднимают грунт в корзинах, спускают людей, дают воздуху войти в темноту. Потом через эти же шахты чистят обвалы и ил. Сверху они выглядят как отдельные колодцы, но вместе это дыхание одной подземной линии. И вот ответ на главный вопрос становится почти бытовым. Открытый канал в такой местности терял бы воду еще до полей. Часть уходила бы в раскаленный воздух, часть в песок, часть забирали бы наносы и обвалы. Под землей поток шел холоднее, тише и экономнее. Пустыня не успевала его украсть. Но самая хрупкая часть каната была не вода, люди. Землекопов, которые делали такую работу, называли муканни. Они спускались в шахты по веревкам и ступеням, вырубленным в стенке. Внизу было тесно, пыльно, темно. Иногда над головой оставался слой земли, который держался только потому, что его пока не потревожили. Работа шла медленно. Один человек рубил грунт коротким инструментом, другой наполнял корзину, третий наверху вытягивал ее на веревке. Ошибка в уклоне могла убить весь замысел. Ошибка в креплении могла убить человека сразу. Еще был воздух. В глубокой шахте слабое пламя лампы подсказывало то, что сложных приборов тогда не было. Здесь можно дышать или пора уходить.
Особенно неуютно становилось у материнского колодца. Чем ближе тоннель подходил к водоносному слою, тем тяжелее становилась земля. Стена темнела, в щелях появлялась влажность, под ногами собиралась холодная жижа. Мастер должен был понять, где вода станет союзником, а где она сорвет ход работ. Представьте этот миг без героической музыки. В узком тоннеле слышен скрежет инструмента, сверху падает слабый круг света, где-то наверху ждут корзину с грунтом. Потом из стены проступает вода, сначала медленно, затем увереннее. Для поселения это будущий урожай, для человека внизу это еще и риск, потому что мокрая земля держится хуже сухой. У Ганабада эта логика выросла до масштаба, который трудно совместить с ручной работой. У каната Касабе, древнего подземного пути рядом с городом, материнский колодец уходит примерно на 300 метров. Главные ходы тянутся на десятки километров. Точный возраст ранних участков обсуждают, но счет здесь явно идет на тысячелетия. Важно другое. Канат не был вещью, которую построили и забыли. Он требовал постоянного ухода. Через шахты спускались чистить ил, проверять обвалы, возвращать воде свободный ход. Если забить один участок, поселение чувствовало это не как поломку вдалеке, а как сухой арык у поля. Поэтому цепочка круглых отверстий была еще и расписанием обязанностей. Кто-то должен был смотреть вниз, пока наверху зрели зерно и виноград. Теперь становится ясно, почему открытый канал проигрывал. Он был бы заметнее, проще и, наверное, понятнее нам сегодня. Но в жаркой равнине простота оборачивалась потерей. Канат выбрал другой путь – спрятать воду до последнего момента и вывести ее только там, где она сразу нужна. Самое сильное в Ганабаде не возраст и не глубина сами по себе. Сильнее мысль, что целая река может идти в темноте, не требуя ни плотины, ни двигателя. На поверхности остаются только круглые отверстия и тихая работа тех, кто знал уклон лучше, чем мы знаем дорогу к дому. Здесь древнее творение пережило строителей потому, что почти не оставляло пустыне шанса. А дальше мы посмотрим на вещь, которую древние решили не прятать вовсе. Для туриста это может выглядеть почти смешно. Каменная лестница, уходящая к реке, несколько отметок на стене, горячий камень под ладонью. Ну, лестница и лестница. Но для земледельца на берегу Нила такая черта могла быть не сувенирной деталью, а приговором сезону. Дойдет вода до нужной высоты, в амбарах появится зерно. Останется ниже, придется считать мешки раньше времени. Поднимется слишком высоко, поле может смыть, а потом еще придет сборщик и спросит свою долю. Просто удержите эту картину. Узкий проход, резкая тень ступеней, зеленая полоса Нила внизу. Это остров Элефантина у Асуана, южные ворота Древнего Египта. Место, где река входила в страну не только водой, но и новостью. Здесь разлив замечали раньше, чем на севере. И если у воды стояла каменная шкала, она превращала медленное движение реки в сообщение для храмов, чиновников и деревень. Ниломер Элефантины не похож на машину. В нем нет колес, рычагов и блеска. Но именно поэтому он так странно действует на воображение. Государство смотрело не в небо, не в легенду, а на мокрую линию на камне. И по этой линии люди начинали ждать урожай, готовить запасы или тревожиться. Главное здесь – не думать о Ниле как о красивом фоне для храмов. Для египетского земледелия он был расписанием, удобрением и риском сразу. Каждый год вода прибывала с юга после дождей в далеких Нагорьях. Она выходила из русла, оставляла ил, отступала, и тогда в мягкую землю бросали зерно. Если воды было мало, ил не доходил до части полей. Если слишком много, вода задерживалась, рушила берега, портила поселки и каналы. Поэтому спуск к воде был не прогулкой, а проверкой. Жрец или писец спускался по ступеням, смотрел, где остановилась вода, и соотносил ее с делениями. Мерили в локтях, привычной для Египта мерой длины. Нам это может казаться грубым способом, просто камень и отметки. Но для своего времени это была точная привычка наблюдать одно и то же место одним и тем же способом год за годом. Рядом с храмовыми участками Элефантины измерение не отделялось от священного мира. Разлив могли объяснять волей богов, милостью Нила, обрядами у воды. Но сама мокрая черта была упрямой. Она не спорила и не обещала. Она показывала, сколько реки пришло на самом деле. Вот это и важно. Религия давала смысл, а Ниломер давал число. И вот здесь каменная лестница становится неудобной для романтического взгляда. Как только природа стала числом, это число можно было передать дальше. Его можно было записать, сравнить с прошлым разливом, обсудить в храме, отправить чиновникам.
На севере крестьянин мог никогда не видеть Элефантину, но решение, принятое после таких измерений, доходило и до его двора. Налог в зерне зависел не только от жадности сборщика, он был связан с ожиданием урожая. Хороший разлив обещал больше посевов и больше зерна. Значит, власть смелее считала будущее поступление. Слабый разлив заранее пах тревогой. Меньше хлеба, меньше запасов, больше разговоров о долгах и повинностях. Слишком большая вода тоже не помогала. Разрушенный канал не кормит никого, даже если уровень выглядел щедрым. Поздние авторы, включая Страбона, замечали на Элефантине такие измерительные сооружения именно как полезную вещь, а не как украшение. В этом есть маленький поворот. Завоеватели менялись, языки менялись, названия богов звучали иначе. Но вопрос оставался почти бытовым – сколько зерна можно ждать? Ниломер отвечал первым, сухо и без утешений. Представьте момент замера. Камень еще горячий, но внизу прохладнее. Человек спускается осторожно, потому что ступени влажные у самой воды. Нил тихо бьется о край, и тень от стены режет деление на темные и светлые полосы. Он наклоняется, смотрит на след воды и понимает – это не просто отметка для храма. За ней пойдут ожидания амбаров, разговоры на рынках, распоряжения о каналах, требования к деревням. Самое сильное в Ниломере – его простота. Он не управлял рекой, он не спасал поле сам по себе, он только убирал удобную неизвестность. После измерения уже труднее было сказать, никто не знал. Знали, по крайней мере видели, насколько поднялась вода у южного края страны. Строители ушли, храмы менялись, ступени ремонтировали, надписи добавляли в разные эпохи, а смысл держался. У воды оставалась лестница, по которой спускались не за красотой, а за будущим урожаем. Для туриста это каменный проход к Нилу, для древнего человека – место, где река становилась налогом, хлебом и тревогой. Следующая вещь тоже будет выглядеть тихо, но тишина у древних предметов часто обманчиво тяжела. Если две подземные бригады на Самосе ошибались всего на несколько метров, город получал не водопровод, а дорогую сухую нору. Камень был бы выбит, люди измотаны, деньги Поликрата ушли бы в гору, а вода так и оставалась бы по другую сторону хребта. Просто удержите эту картину. Узкий известняковый ход, желтый огонек лампы, мокрая пыль на руках и черная щель канала под ногами. Где-то впереди другая бригада долбит навстречу. Их не видно, их не слышно. Но однажды эти два мира должны совпасть. Это Самос VI века до нашей эры. Островной город богат, у него гавань, корабли, амбиции и правитель Поликрат. Человек, которому нужно не только впечатлять соседей, но и удерживать город, если стены сомкнутся в осаде. Вода здесь неудобство. Это то, что решает, продержится ли город еще день. Источник находился вне надежной городской защиты. Открытый водовод можно заметить, перерезать, отравить, завалить камнем. Поэтому появляется безумная на первый взгляд мысль не вести воду вокруг горы, а спрятать ее внутри. Инженер Евпалин из Мегары должен был провести ход через гору Кастро так, чтобы встречные проходчики не разминулись в темноте. И вот здесь древняя инженерия перестает быть картинкой из учебника. Это не фокус с красивым чертежом. Это ставка на геометрию, руки и доверие к расчету, который нельзя проверить спутником, лазером или телефоном в кармане. Рабочая смена под землей начинается не с героического жеста, а с простого удара. Кирка входит в известняк, отскакивает, снова входит. Лампа коптит. Воздух быстро становится тяжелым, и каждый лишний поворот означает больше дыма, больше времени, больше риска, что направление уползает. Снаружи гора выглядит цельной и спокойной. Для Евпалина она должна была стать задачей на земле. Обойти склон, снять линии взгляда, отметить точки, сложить отрезки и углы так, будто вершину можно временно убрать с пути. Вероятно, использовали мерные шнуры, визирные колышки и простую, но жесткую геометрию. Никакой магии. Только аккуратность, повторенная сотни раз. Под землей эта аккуратность превращалась в нервную рутину. От входа отсчитывали шаги и длины, проверяли стенки, держали высоту. Тоннель был не просто лазом для человека. Внизу нужно было оставить место для водного канала, где позже пойдет поток от источника Агиадес к городу. Самое неприятное пряталось в уклоне. Вода не простит гордости строителя. Сделай слишком ровно, и она застоится. Дай лишнюю крутизну, и поток начнет бить по трубам и швам.
Поэтому под ногами проходчиков рождалась вторая задача – не только встретиться в горе, но и привести воду так, чтобы она сама пошла туда, куда велит город. Когда говорят, что тоннель копали вслепую, легко представить почти азартную игру. На самом деле, древние мастера пытались уменьшить цену случайности. Современные обследования показывают, линия хода не была идеально прямой, а в зоне встречи появляются повороты и поправки. Это важная деталь. Они не просто надеялись попасть иглой в иглу. Представьте момент, когда расчет говорит, другая бригада уже близко, камень впереди такой же, как вчера, лампа такая же тусклая, только ставки выросли. Если продолжать строго прямо и ошибиться, два коридора могут пройти рядом, разделенные глухой стеной. Почти успех. Самый злой вид провала. Поэтому ход можно расширять, уводить диагональю, ловить соседний тоннель не точкой, а линией. В горизонтали это дает шанс пересечься даже при ошибке. По высоте тоже приходилось подстраиваться, потому что вода потом должна лечь на свой путь, а не на красивую фантазию инженера. Кульминация этой работы, скорее всего, была тихой. Не триумф на площади, а другой звук в камне. Удар кирки вдруг отдает пустотой. Из щели тянет воздухом. Несколько крошек падают не на пол, а в темноту по ту сторону. Потом отверстие становится шире, и в желтом свете появляется чужая пыльная рука. Для Самоса это была не просто встреча людей. Это означало, гора проиграла. Но пробить гору было только половиной дела. Вода не бежит по легенде. Ее нужно поймать у источника, подвести к входу, пустить по каналу, провести под полом служебного тоннеля и вывести к городу так, чтобы все это можно было чистить и чинить. Поэтому черная щель под ногами важнее, чем кажется. Это не декорация, а рабочая часть системы. Позже Геродот выделял самосский ход среди самых удивительных греческих работ. Но для жителей города смысл был проще. Пока враг смотрит на стены, ворота и гавань, вода идет под горой. Ее не видно с дороги. Ее трудно перехватить случайным набегом. В осаде такая скрытность стоит не меньше, чем хорошие копья. Поликрат мог хвастаться кораблями и властью, но этот тоннель говорил о власти тише. Правитель, который контролирует воду, контролирует страх внутри стен. Чистая вода успокаивает рынок, кухню, гарнизон, семьи. Без нее богатый остров быстро становится каменной ловушкой. Строители ушли, режим Поликрата исчез, город менялся, а ход в горе остался. Сегодня там все еще читаются следы кирок, узкий известняк и тот самый расчет, который две бригады проверяли собственными плечами. Тоннель Евпалина пережил своих заказчиков не потому, что был чудом. Он был сделан для проблемы, которую нельзя было отложить. Если вода должна прийти тайно, камень придется убедить. Дальше мы выйдем из этой тесной горы к другому древнему замыслу, где ошибка тоже измерялась не словами, а тяжестью материала. Самая важная улика в этой истории похожа не на римское оружие и не на надпись, а на ломкий кусок накипи. Такой же белесый налет мы ругаем в чайнике, только здесь он лежал на каналах и деталях древней водяной мельницы, слой за слоем записывая, как текла вода. Странно, правда? Чтобы понять работу римской фабрики, археологу приходится читать не только камень, но и минеральную корку, оставленную потоком. Теперь перенесемся на сухой провансальский склон рядом с Арелатом, нынешним Арлем. Под голубым небом тянутся каменные желоба, ступени, прямоугольные ячейки, будто кто-то вырезал в холме аккуратный технический разрез. Если не знать, можно принять это за странный карьер или остатки террас. Но в 1 или 2 веке нашей эры здесь работало то, что плохо вяжется с привычной картинкой Рима. Ни вилла, ни храм и ни баня. Каскад водяных колес, поставленных одно за другим на склоне. Вода приходила сверху по акведуку, падала вниз, вращала дерево и камень, а на выходе город получал муку. И вот в этом месте обычный хлеб начинает выглядеть как инженерная задача. Секрет Барбигала был не в большом запасе воды, а в том, как римляне заставили один поток работать много раз. Акведук обычно представляют как спокойную линию для фонтанов, бань и питьевых цистерн. Здесь часть воды уводили в сторону холма. На верхней площадке поток делился на 2 рукава, и каждый уходил в свою каменную линию. Дальше начиналась почти заводская логика. В каждом ряду стояло по 8 колес. Вода падала наверх колеса, давила на лопасти, колесо проворачивалось и отдавало силу валу. Вал тянул механизм жерновов.
Нижний камень оставался неподвижным, верхний вращался, зерно сыпалось между ними тонкой струей, и из щели выходила мука. Отработанная вода не пропадала сразу, она сходила ниже и попадала к следующему колесу, потом к следующему, пока склон не отдавал всю высоту. Вот почему место выглядит не как сельская мельница у ручья. Это каскад. Маленькая разница уровней превращалась в повторяемое движение, а движение превращалось в ежедневные мешки муки. Римляне не изобрели электричество, но они отлично понимали простую вещь. Если вода сама идет вниз, значит ее падение можно поставить на службу городу. Теперь уберем романтику руин и услышим рабочий день. Внизу у комплекса скрипят телеги, мешки с зерном волокут по камню, в воздухе висит белая пыль. Рядом с мокрыми каналами пахнет известняком, деревом и кислым влажным зерном. Колеса шумят так, что разговор приходится вести короткими фразами. Кто-то открывает заслонку, кто-то следит, чтобы в жёлоб не попала ветка. Кто-то подсыпает зерно и проверяет, не нагрелись ли жернова. Это не автомат без людей. Скорее древняя смена на производстве, где вода делает тяжелую работу, а человек не дает ей сорваться с ритма. Для Арилата такой ритм был важен. Город на Роне жил рынками, пристанями, мастерскими, банями и обычными семьями, которым каждый день нужен хлеб. Ручные мельницы и животные могли молоть зерно, но медленнее и дороже для большого потока. Поэтому поломка одного колеса была не просто заботой мастера. Если верхний канал засорялся, ниже пустели сразу несколько ячеек. Если жернов трескал или вал клинило, очередь мешков росла. И вот здесь мука становится властью. Не громкой, без мраморной трибуны. Тот, кто контролирует воду, помол и выдачу зерна, контролирует завтрашний хлеб. Когда комплекс остановился, он, скорее всего, исчезал без красивой финальной сцены. Акведук требует ухода каждый сезон. Убрать ил, починить стенку, не дать корням разорвать канал. Стоит пропустить это снова и снова, и вода уже не приходит так, как надо. Деревянные колеса гниют, железные детали уносят, камни разбирают на новые постройки. Остается склон, прямоугольные ячейки, остатки каналов и та самая белая карбонатная корка, которую поток наращивал годами. Именно она помогает исследователям понять, как шла вода, где менялся напор, когда систему могли чистить или чинить. В этих слоях нет голоса мастера, но есть след его расписания. Барбигаль ценен тем, что показывает Рим без парадного фасада. Мы привыкли смотреть на дороги, арки и амфитеатры, а здесь перед нами экономика завтрака. Вода из акведука, колеса на склоне, жернова, мешки, хлебная очередь в большом городе. И все это пережило людей, которые строили каналы и выравнивали камни. В сухом Провансе осталась не мельница-игрушка, а ранняя промышленная установка без дыма и труб. Дальше будет другое древнее творение, но эту картину стоит удержать. Голубое небо, белая пыль и город, который ел по расписанию воды. У этой башни нет круглого циферблата, нет стрелок, которые легко считывает современный глаз. И все равно человек на афинском рынке мог поднять голову и получить сразу 3 подсказки. Откуда дует ветер, сколько примерно прошло дня и стоит ли торопиться с делом до жары или до закрытия лавок. Она стоит в римской агоре Афин. Белая, восьмигранная, почти слишком аккуратная для шумного места. Вокруг торговали, спорили о цене, ждали людей из порта, несли амфоры и ткань. А рядом стояла не святыня для красоты, а прибор. Мраморный городской прибор. Его связывают с Андроником из Кира, мастером, который понимал не только камень, но и небо. Больше 2000 лет назад он собрал в одной небольшой башне то, что сегодня мы разделили бы на разные устройства. Флюгер на крыше, солнечные часы на стенах, водяной механизм внутри. И вот странность. Чем проще выглядит эта башня, тем больше в ней работы. Она не кричит о себе, она просто заставляла город жить чуть точнее. Для торговца это мог быть момент сделки. Для моряка – короткий взгляд перед разговором о выходе из гавани. Для чиновника – способ не спорить бесконечно, когда начинается и заканчивается часть дня. Самое заметное в башне не механизм, а лица ветров под крышей. На каждой из 8 граней высечен свой ветер. Один несет холод, другой кажется влажным, третий связан с ясным западным дуновением. Для нас это почти украшение, аккуратная античная картинка. Для афинянина это была карта риска. Ветер решал больше, чем настроение прогулки. Он мог ускорить корабль или задержать груз. Он подсказывал, ждать ли перемены погоды, как вести разговор с человеком из Пирея, стоит ли торговаться за товар, который еще не пришел.
Поэтому наверху, над мраморной крышей, стоял бронзовый флюгер. Его часто описывают как фигуру тритона. Повернулся он в одну сторону, и рынок уже видел, какой ветер хозяин часа. Тут важно не делать из древних людей наивных наблюдателей. Они не просили башню предсказать будущее. Им хватало настоящего, измеренного внятно. В городе, где новости приходили ногами, голосом и парусом, направление ветра было такой же практической информацией, как цена масла. И башня давала эту информацию без спора. Ни сосед сказал, ни торговец уверял. Мраморная грань, рельеф ветра и флюгер на вершине показывали одно и то же место в небе. Очень тихая власть, но власть. Но ветер был только половиной ответа. День нужно было делить. Не примерно на ощущение в животе, а так, чтобы разные люди могли свериться с одной точкой. И тут башня работала не как один циферблат, а как целая сеть на 8 мраморных сторонах. Солнце переходило по небу, и тень ложилась на разные грани. На камне были нанесены линии солнечных часов. Утром удобнее читалась одна сторона, позже – другая. Это звучит просто, пока не заметишь, что башни сделали восьмигранной не ради каприза. Ее форма помогала ловить свет в течение дня, а не ждать, пока солнце подойдет к единственному циферблату. А если небо затягивало? Если над Афинами висела пыльная дымка или серый дождевой свет? Тогда вступала внутренняя часть. В башне находились водяные часы, клипсидра. Точная схема утраченного механизма спорна, но смысл понятен. Вода течет ровно, и по ее уровню можно отмерять время, когда тень подводит. Представьте эту бытовую цену облака. Лавка открыта, люди ждут решения, корабельный человек нервничает, чиновник не хочет спорить на глазок. Солнечный знак исчезает, но внутри мрамора продолжает работать вода. Чудо, инженерия на службе расписания. Дальше с башней случилось то, что обычно губит сложные вещи. Город менял хозяев, веру, язык улицы и назначение старых зданий. Многие античные постройки в таких переменах разбирали на камень. Башню ветров не просто пожалели, ее снова и снова встраивали в новую жизнь. В позднюю античность и византийское время пространство вокруг нее менялось. Позже она успела служить христианскому пространству. При османах башня стала местом для дервишей. Мраморный прибор уже не обслуживал рынок так, как задумывал мастер из Кира, но стены оставались полезными, узнаваемыми, занятыми. Иногда это лучший способ пережить века. Быть не только памятником, но и помещением, которое кому-то нужно. Сегодня у Римской агоры можно увидеть белые грани, рельефы под крышей и резкую тень, которая снова делает башню похожей на часы. Восстановление вернули ей ясный контур, хотя бронзовый флюгер и полный водяной механизм не вернулись на место. И все равно идея считывается сразу. Это не открытка из мрамора, это древняя городская панель данных. Ветер, солнце, вода и люди, которым надо было не опоздать. Башня пережила своих строителей потому, что ее не переставали использовать. Следующее древнее творение тоже удержалось не красотой одной. Оно оказалось слишком нужным, чтобы исчезнуть. Дерево должно исчезать первым. Его размачивает вода, сушит воздух, в него заходят грибок и бактерии, и через несколько поколений от ствола остается рыхлая труха. Но у шигирского идола все вышло наоборот. Он выжил не потому, что был прочным как камень. Он выжил потому, что утонул. На Урале в 1890 году рабочие разбирали темный торфяной разрез на разработках возле Шигирского болота. Обычная мокрая работа. Лопата входит в тяжелую землю, вода блестит на черенке, под ногами хлюпает жижа. Люди ждали корни, глину, случайные обломки. И вдруг из торфа пошло дерево. Сначала это мог быть просто кусок старого ствола, в болоте таких хватает, но на темной лиственнице проступила ровная резная линия, потом еще одна. Потом лицо, вытянутое и странно спокойное, будто его вырезали не для украшения, а для какого-то дела, смысл которого уже исчез. Так в музейную историю вошел большой шигирский идол. Не целым великаном, торжественно поднятым из земли, а набором мокрых фрагментов. И это важная деталь. Мы привыкли думать, что древние вещи спасает твердый материал – камень, бронза, золото. Здесь спасителем стала грязная кислая вода, почти без кислорода. Не гробница, болото. Чтобы понять его возраст, сначала надо понять болото. Обычное дерево гниет не просто от старости, ему нужен воздух. Точнее, воздух нужен тем, кто его ест – грибам, бактериям, мелкой жизни в почве. В сухой каменной камере кислород все равно ходит по трещинам. Температура скачет, насекомые находят щели, древесина то отдает влагу, то набирает ее обратно.
В торфе все иначе. Слои мха и растительных остатков впитывают воду, как плотная холодная губка. Дерево оказывается водонасыщенным насквозь, а кислороду туда почти не пробиться. Кислая среда дополнительно тормозит тех, кто обычно разбирает ствол на мелкие остатки. Получается не вечная жизнь, а очень медленная пауза распада. Вот почему лиственничная фигура могла пролежать тысячелетиями в темном разрезе. Лиственница сама по себе крепкая, смолистая, но без болота ее бы это не спасло. Самое опасное начинается как раз после находки. Достал фрагмент на воздух, и вода внутри клеток начинает уходить. Дерево сжимается, коробится, трескается. То, что болото держало почти неподвижным, музей должен был срочно научиться держать иначе. И тут становится неуютно. Часть потерь у таких находок случается не в древности, а в наше время, когда вещь уже спасли, подняли, принесли и положили на музейный стол. Для шигирского идола эта цена тоже оказалась реальной. Когда перед вами темная деревянная фигура с резными лицами, первый соблазн простой – объявить ее невероятно древней и поставить рядом с пирамидами для громкого сравнения. Но дерево не датируют восторгом, его датируют углеродом. Пока дерево живет, оно берет углерод из воздуха. После рубки обмен прекращается, и радиоактивная часть углерода начинает убывать с известной скоростью. Лаборатория берет крошечные пробы, очищает их от поздних загрязнений и измеряет, сколько такого углерода осталось. Потом результат калибруют, потому что состав атмосферы в разные эпохи менялся. Так работает радиоуглеродное датирование. Не магия, а измерение оставшегося следа. Есть и честная оговорка. Метод ловит смерть дерева, а не секунду, когда на нем появились лица. Даже с этой оговоркой диапазон остается поразительным. С шигирским идолом особенно ценны пробы из чистых внутренних слоев. Его поверхность пережила музейную жизнь, прикосновения и старые способы хранения. Современные измерения ведут нас к возрасту около 11 600 лет до нашего времени, к самому началу Голоцена. Это не просто старше египетских пирамид. Это мир охотников и собирателей, где еще нет металла, а человек уже поднимает из ствола огромный образ. Следы на лиственнице тоже говорят руками мастера. На поверхности видны борозды от каменного инструмента – тесла, резца, узкой режущей кромки. Резчик снимал дерево слоями, вел линию по волокнам, выводил лица одно над другим и заполнял тело знаками. Не нужно приписывать им расшифрованный текст, достаточно увидеть работу. Перед нами не случайный корень, а продуманная вертикальная фигура. И все же, тот идол, который мы видим сегодня в витрине, не совсем та вещь, которую болото отдало рабочим. Находка вышла фрагментами, их перекладывали, собирали, пробовали понять, где верх, где низ, какое лицо к какому участку относится. Для конца 19 века это была почти головоломка без инструкции, да еще из мокрого дерева, которое нельзя просто оставить сохнуть у стены. Ключевой поворот сделал Владимир Толмачев. В 1914 году он предложил реконструкцию большого шигирского идола и зарисовал фрагменты так внимательно, что его работа потом стала не просто музейной схемой, а страховкой от забвения. Потому что часть деталей позднее не дошла до нас, не в каменном веке, уже после находки. По его реконструкции фигура была намного выше нынешнего сохранившегося тела, около 5 метров. Сегодня в музейной витрине в Екатеринбурге перед нами стоит не нетронутый исполин, а собранный свидетель. Сохранившиеся части, старые рисунки, научные проверки и осторожные версии. В этом нет разочарования, наоборот, так честнее. Древность редко доходит целой, особенно если сделана из дерева. Шигирский идол пережил своих создателей, потому что попал в правильную темную воду, а затем стал зависеть от человеческой памяти, музейных рук и тонких лабораторных проб. Самое хрупкое оказалось живучим, пока его держала вода. Для него вечностью было болото. Дальше у нас будет другой выживший предмет и другой способ не исчезнуть. В один февральский день 1845 года на светлом полу Британского музея лежала россыпь темного и белого стекла. Через несколько часов это уже была не только музейная беда, а задача для суда. Как оценить сосуд, которому почти 2000 лет, если закон привык считать разбитые витрины, а не древность? Вот в этом и странность портландской вазы. Она пережила римских мастеров, владельцев дворцов, долгие переезды и чужие наследства, а в мирном музейном зале оказалась почти беспомощной. Она не была огромной, не была золотой. Небольшой сосуд из сине-черного стекла, поверх которого будто поднялись молочно-белые фигуры. И они не нарисованы, это важно. Римский мастер работал с двумя слоями стекла – темная основа и светлый верхний слой.
Потом лишнее белое стекло снимали, почти как резчик снимает камень скамеи. Где рука дрогнула, там исчезала складка ткани, лицо или часть сцены. Поэтому ценность вазы не только в возрасте, хотя ее обычно относят к 1 веку нашей эры. Ценность в рискованной работе, где хрупкий материал не дает второй попытки. Посетитель за викторианской витриной видел не просто красивую античную редкость. Он видел предмет, который слишком долго выигрывал у случайности. До этого пола и этих осколков ваза жила в комнатах, куда обычного зрителя не пустили бы. Ее ранний путь до конца не ясен, и с местом находки до сих пор спорят. Но в Риме ее связывали с гробницей у Монте-дель-Грано, а твердый след ведет в коллекции знати. Сначала она была знаменитой римской редкостью, потом вещью дома Барберини, поэтому долго носила другое имя. Дальше включилась привычная для древностей цепочка: хозяева, долги, продажи, посредники, дипломатические чемоданы. Через Уильяма Гамильтона она добралась до Англии и попала в круг семьи Портландов. Так частная вещь получила имя, под которым мы ее знаем. Но у вазы был еще один странный способ выжить. Ее начали копировать. Джозайя Веджвуд смотрел на нее не как турист, а как человек, который хочет понять чужую технологию и перевести ее на свой материал. Его мастерские делали керамические версии, пробовали оттенок, рельеф, мягкую белизну фигур. Копия здесь не убивает оригинал. Наоборот, она разносит его образ по домам и делает вещь известной еще до музейной славы. А потом начинается новая эпоха – публичный музей. Ваза стоит за стеклом, рядом ходят люди, и вся защита держится на витрине, смотрителе и надежде, что посетитель пришел смотреть, а не ломать. В день удара эта надежда выглядела вполне разумной. Британский музей уже был местом для публики, но еще не той машиной безопасности, к которой мы привыкли. В зале можно было подойти близко, задержаться у витрины, рассмотреть белые силуэты на темном стекле. Молодой человек по имени Уильям Ллойд тоже оказался рядом. Ни полководец, ни вор, ни охотник за сокровищами. Просто посетитель, против которого старый музейный порядок почти ничего не имел. В какой-то момент он взял тяжелый каменный предмет и ударил по витрине. Дальше все произошло быстро. Сначала треснуло защитное стекло, потом сосуд, который казался отделенным от мира тонкой прозрачной стенкой, получил прямой удар. Звук должен был быть коротким и злым: звон, хруст, рассыпание. Люди увидели уже не вазу, а темные куски, белые пластинки рельефа и мелкую крошку на полу. И вот здесь становится неуютно. Предмет, который коллекционеры могли оценивать как сокровище, для суда превратился в проблему формулировки. Ллойда наказали, но штраф в 3 фунта связывали прежде всего с разбитой витриной. Закон легче хватался за понятный ущерб, чем за вещь, чью цену невозможно было произнести без абсурда. Ваза стала доказательством не только чужой вспышки, но и слабости раннего музея. После удара началась не менее важная часть истории. Не поиски виновного, а сбор невозможного. Осколки надо было поднять, разложить, понять, где темная стенка, где белый рельеф, где край, а где крошечный потерянный переход между фигурами. Этим занялся Джон Даблдей из Британского музея. У него не было современной лаборатории со спокойными лампами, прозрачными смолами и подробной цифровой съемкой. Были руки, глаз, клей своего времени и страшная ответственность. Склеить камейное стекло значит не просто вернуть форму сосуда, нужно вернуть рисунок, потому что белый слой несет лица, жесты и линии тел. Ошибка в маленьком фрагменте сразу меняет сцену. Даблдей собрал вазу из десятков частей, и трещины остались видимыми. Позже, уже в конце 20 века, реставраторы снова разбирали старую склейку и собирали сосуд заново, осторожнее и с подробной фиксацией каждого шага. Поэтому портлендская ваза дошла до нас не как вещь без повреждений. Она дошла как предмет, где античная техника, коллекционерская мода, викторианская беспечность и реставрационная работа лежат в одном стекле. Мы смотрим на белые фигуры, но рядом с ними видим швы. Иногда древность держится на клее. А следующий уцелевший предмет напомнит, что спасение бывает еще случайнее. За стеклом в Копенгагене стоит маленькая мраморная колонка. Ни царская плита, ни обломок храма, ни вещь, ради которой толпа сама собой замедляет шаг. Камень невысокий, снизу поврежденный, с тонкими греческими строками. И вот странность. Над буквами идут еще более мелкие знаки, будто кто-то оставил надпись для голоса. Одна из самых ранних песен, дошедших до нас целиком, пришла не из дворца и не из театра. Она пришла с частного надгробия о короткой человеческой жизни.
Это Сейкилова эпитафия, найденная в Малой Азии возле древних Трал рядом с нынешним Айдыном. Ее обычно относят к первому или второму веку нашей эры. Для музыки это почти невозможная удача. Древний мир звучал постоянно, но звук плохо хранится. Певец умер, ученик забыл, папирус отсырел, восковая табличка была стерта. От многих культур остались только слова о музыке или куски знаков, над которыми спорят. А здесь короткий текст и мелодия сидят на одном камне, строка за строкой. Сейкил, человек, чье имя осталось на плите, не пытался отправить песню в будущее. Скорее всего, он ставил памятник там, где живые могли остановиться, прочитать и вспомнить умершего. Но мастер высек не только смысл, он высек способ произнести этот смысл на нужной высоте звука. Поэтому маленькое надгробие стало тем, чем редко становились храмы – носителем целой песни. Чтобы понять, почему песня оказалась на могиле, нужно уйти из музейной тишины в обычную мастерскую надгробий. В городах Малой Азии римского времени греческий язык жил рядом с римской властью, местными обычаями и дорогами, по которым ходили торговцы, семьи и ветераны. У камнереза заказывали не вечность в нашем громком смысле, а понятный знак. Кто лежит здесь? Кто поставил камень? Что должен почувствовать прохожий? Погребальная надпись работала как короткая встреча с чужим домом. Иногда она просила помнить имя, иногда говорила живому почти в лоб: «Не проходи мимо слишком быстро». У Сейкилова камня эта встреча стала теснее, потому что надпись не просто читается глазами, ее можно было пропеть. Смысл песни удивительно земной. «Пока живешь, сияй, не отдавай себя печали без меры. Жизнь коротка, а время забирает свое». Это небольшой гимн богам и не сцена для праздника. Это маленькая инструкция живому, который стоит у могилы и вдруг понимает, что обращение направлено не только к умершему. В этом есть практическая причина. Папирус, вощеная табличка и память музыканта требуют ухода. Камень грубее, медленнее и терпеливее. Семья ставила его для памяти. Мастер резал буквы для прохожих, а нотные знаки над строками превращали обычную эпитафию в предмет с голосом. Негромким, но упрямым. Теперь самое важное. Мы не угадываем мелодию с нуля. Над строками стоят древнегреческие вокальные знаки. Они не похожи на современные ноты на пятилинейках, поэтому сначала камень выглядит как загадка для филолога, а не как партитура. Но у греков была система. Особые буквы и значки ставили над слогами, и обученный певец понимал, какой высоты ждать. Ключ в том, что текст и звук связаны прямо на поверхности. Один слог, один знак, один шаг голоса. Длина слога помогает почувствовать ритм, а древние теоретические таблицы позволяют сопоставлять знаки с рядами высот. Поэтому исследователь не просто фантазирует у витрины. Он проверяет букву, смотрит на знак сверху, сверяет систему и постепенно вытаскивает линию мелодии. Но здесь важно не увлечься. Мы можем восстановить контур, отношение звуков, место, где голос поднимается и опускается. Мы хуже знаем темп, окраску голоса, привычные украшения, точную настройку и то, пели ли это в одиночку или с простым инструментом рядом. Современное исполнение звучит убедительно, но это все равно реконструкция. И все же граница не пуста. Когда певец сегодня проходит эти несколько строк, он держится за реальные каменные метки, не за легенду, не за красивую догадку. За надпись, где слова о быстротечной жизни буквально имеют над собой указания, как им двигаться вверх и вниз. У самого камня была своя посмертная биография. В 1883 году британский археолог Уильям Митчелл Рэмзи увидел эту стелу в районе Трал. Дальше началась не героическая экспедиция, а обычная жизнь древней вещи в новом мире. Частные руки, переезды, записи, риск потеряться среди предметов, которые кажутся важными только специалисту. Именно поэтому музейная витрина в Дании выглядит такой спокойной, почти обманчиво спокойной. Перед нами не просто кусок мрамора, который доехал до каталога. Перед нами предмет, у которого сохранились сразу 3 слоя. Погребальная надпись, имя Сейкила и музыкальная строка над словами. У этой витрины стоит говорить аккуратно. Нижнюю строку с Евтерпой читают не все одинаково, а самая старая песня здесь значит одна из самых ранних, дошедших целиком. Есть более древние музыкальные следы, но они не дают такой цельной связки текста, мелодии и носителя. Поэтому этот маленький памятник ценен не громким возрастом, а проверяемостью. Текст можно прочитать, знаки можно сверить, камень можно увидеть.
Он пережил человека, ради которого стоял, пережил мастера, который выводил тонкие знаки, пережил городские перемены, частные коллекции и музейные переезды. А нам оставил не звук как запись, а набор точных подсказок. Дальше начинается наша осторожная работа. Вдох, голос, сомнение. Камень не поет сам, но он почти не дает нам отговориться. Следующий предмет докажет это уже без музыки. В лондонском музейном зале у этой чаши есть странная привычка. Пока свет падает на нее спереди, она держится темно-зеленой, почти густой, как старое бутылочное стекло. Но стоит лучу пройти сквозь стенку, и тот же предмет наливается винно-красным. Не оттенком, именно другим цветом. И вот тут в голове щелкает неверная мысль, будто поздний Рим показывает фокус из современной лаборатории. Только владелец этой вещи не видел в ней научный опыт. Перед ним была дорогая чаша с опасной сценой. Царь Ликург запутан в виноградных лозах, а мир Диониса сжимает вокруг него ловушку. Витрина называет ее кубком Ликурга. Ее датируют IV веком, и по уровню работы это не кухонная посуда, а вещи с самого верхнего слоя позднего Рима. Но главное здесь не возраст, а устройство. Это диатрета, чашеобразный сосуд с внешней ажурной клеткой. Снаружи кажется, что на тонкую чашу надели стеклянное кружево. Вблизи видно другое. Фигуры, листья и перемычки выросли из той же массы стекла. Их не приклеили. Мастер снял все лишнее и оставил только то, что должно было выжить. Один неверный нажим, и вместо роскоши на столе лежали бы осколки. Чтобы понять красное свечение, лучше на минуту уйти от витрины к печи. Там нет лабораторной чистоты. Есть песок, сода или натрон, известь, жар и дорогая надежда, что расплав поведет себя как надо. Римские стеклоделы знали, цвет не появляется из желания мастера. Его дают примеси, металлы, температура, время в огне. Иногда расплав выходит послушным, иногда портит всю работу еще до первой шлифовки. В кубке Ликурга современный анализ нашел мельчайшие частицы золота и серебра, рассеянные прямо в стекле. Это коллоидная взвесь, только невидимая для глаза. Когда свет падает на чашу и отражается назад, частицы помогают нам видеть холодный зеленоватый тон. Когда свет проходит насквозь, они иначе работают с лучами, и вперед выходит красный, почти винный цвет. Никакой лампы внутри, никакой краски, спрятанной между слоями. Важная поправка. Не надо сводить это к громкой фразе про римские нанотехнологии. У мастера не было языка нанофизики. У него были рецепты, опыт печи, память удачных плавок и страх испортить материал, где даже малая добавка могла стоить слишком дорого. Насколько сознательно они добивались именно такого эффекта, исследователи говорят осторожно. Но сама цепочка понятна. Драгоценный металл вошел в стекло так мелко, что стал управлять светом. Самая нервная часть начиналась уже после печи. Цветная заготовка еще не была кубком Ликурга. В ней только прятался будущий рельеф, и мастер должен был добыть его медленно, без права на резкое движение. Он подводил стекло к кругу, работал абразивом, смывал мутную пыль водой. Это не удар молотка по камню, скорее долгий царапающий шепот, после которого открывается рука, лист, лицо, тонкая лоза. Диатрету трудно понять, пока не увидишь ее как отрицательную работу. Мастер создавал не то, что оставалось, а то, что исчезало вокруг. Надо было убрать массу стекла между внутренней чашей и внешней сеткой, но оставить маленькие перемычки. На них держится вся иллюзия. Чуть сильнее нажал, и ломается не безымянный край, а персонаж мифа. Ликург на этой чаше уже попал в ловушку. В греческом рассказе он выступил против Диониса, и виноградная сила бога обернулась против царя. Поэтому сюжет для пиршественного сосуда почти жестокий. Человек пьет вино и видит того, кто проиграл миру вина. А когда чашу разворачивали к свету, зеленый рельеф вдруг краснел. Лозы, тело, глубокие прорези начинали светиться изнутри. Материал не просто украшал миф, он помогал ему срабатывать. Теперь кубок Ликурга стоит не на позднеримском столе, а за стеклом Британского музея. Тишина, темный зал, ровный свет, рядом люди, которые чаще держат в руках телефон, чем бокал. И все равно старая вещь делает то же самое. Снаружи зеленеет, на просвет краснеет. Современный взгляд разбирает ее по слоям. Музейный каталог говорит о диатрете, о IV веке, о дихроическом стекле. Лабораторный анализ добавляет золото, серебро и частицы настолько малые, что римский мастер не мог их увидеть. Но он мог увидеть результат. Это важнее красивой легенды о знании будущего. Кубок не доказывает, что поздний Рим думал как современная физика.
Он доказывает другое. Ремесло могло быть настолько точным, дорогим и рискованным, что его итог сегодня приходится объяснять словами из науки. Песок стал стеклом, стекло приняло металл, металл спрятался в цвете. А опасный миф о царе в лозах сделал этот цвет не просто эффектом, а частью истории на поверхности. Создатели, хозяева и мастерская исчезли. Чаша осталась и дождалась тех, кто назовет ее тайный механизм. Дальше нас ждет другое древнее творение, где материал тоже переживет человеческие имена. Здесь же хватает одного луча, и темно-зеленое стекло снова краснеет. Бронзовый круг с золотыми звездами вернулся в науку не из раскопа. Его вернули как вещдок. В феврале 2002 года в Базеле за столом переговоров уже ждали не только покупателя, ждали полицейские, и среди них археолог Харальд Меллер, которому нужно было узнать предмет раньше, чем его снова спрячут в частной коллекции. За 3 года до этого на Миттельберге, лесистом холме рядом с Неброй, двое нелегальных поисковиков вышли с металлоискателем. Обычная цель у таких людей проста – монеты, оружие, что угодно, что можно быстро продать. Сигнал пришел из мокрой земли под камнями. Они копнули, задели край, и из зеленой бронзы проступило золото. В тайнике лежал не один диск. Рядом были 2 меча, 2 топора, резец и спиральные украшения. Для продавца это набор дорогих вещей. Для археолога это предложение, которое кто-то разорвал пополам. Важно не только что нашли, а где лежало, как лежало, чем было накрыто, в какой стороне был край, какая земля прилипла к металлу. И вот здесь становится неуютно. Сам предмет выжил почти 3500 лет, но первые минуты его современного открытия, самые ценные для науки, прошли без камеры, плана и честного дневника. Диск вынесли из леса как добычу, а вместе с ним из земли вынесли часть ответа. Черный рынок делает с древностью странную вещь. Он оставляет предмет, но стирает его адрес. Диск пошел по рукам, менял цену, обрастал осторожными разговорами и чужими версиями. Чем дольше он был товаром, тем труднее было потом доказать простую вещь. Да, это тот самый предмет из того самого холма. Операция в Базеле остановила продажу, но не вернула время назад. После задержаний началась почти обратная раскопка. Сначала следователи и археологи собирали цепочку владельцев, потом нелегальных поисковиков вывели к месту. На Миттельберге уже не ждали целого тайника, ждали следы повреждения, и они нашлись. Грабительская яма, остатки положения, земля на предметах, совпадение состава почвы. Не романтика, а скучная работа, без которой золотое небо могло остаться красивой загадкой с сомнительным паспортом. Судебный след здесь важен не меньше бронзового. В Саксонии-Анхальт такую находку нельзя было унести домой и продать как старую вещь с чердака. Закон о культурном наследии требовал сообщить о ней и передать ее государственным хранителям. Поэтому у диска 2 биографии. Первая началась в бронзовом веке, когда мастер вбивал золото в темную пластину. Вторая началась в мокром лесу и закончилась протоколами, признаниями и музейной витриной. Археология получила его назад, но получила уже с шрамом в самом важном месте – в контексте. Теперь можно смотреть на сам диск, но без тумана и амулетов. Это бронзовая пластина около 32 см в поперечнике, позеленевшая от времени. На ней золото, большой круг, серп луны, рассыпанные звезды и плотная маленькая группа, которую связывают с плеядами. Золотые детали не нарисованы краской. Их вырезали из тонкого листа, вдавили в бронзу и закрепили так, чтобы знак держался столетиями. И диск меняли. Добавляли дуги, перекрывали часть прежних знаков, позднее пробили отверстия по краю. Сбоку появились дуги горизонта. Одна сохранилась, другая утрачена. Нижнюю дугу часто понимают как солнечную ладью или отдельный поздний знак. Самое сильное здесь не красота, а практический вопрос. Как людям бронзового века держать вместе Луну и Солнце? Лунные месяцы удобны. Серп растет, круглеет, исчезает, и это видно каждому. Но солнечный год упрямо не совпадает с лунным счетом. Если жить только по лунам, сезонные работы начинают съезжать. Весна на счете будет не там, где весна на поле. Вот тут плеяды становятся не украшением, а ориентиром. Их появление и исчезновение на небе помогало привязывать счет времени к сезону. А золотые дуги по краям похожи на ширину пути Солнца по горизонту между крайними точками восхода и заката в течение года. Проще говоря, диск мог помогать понять, когда календарь пора поправить, чтобы лунный месяц снова встретился с солнечным сезоном.
Спорят не о том, важен ли диск, а о том, как именно им пользовались. Но сама мысль уже огромна. В Центральной Европе бронзового века люди не просто смотрели на небо, они переводили его в металл, в правила, в память. В музее в Галле диск выглядит почти спокойным. Холодный свет витрины убирает грязь, лес, переговоры с продавцами. Остается зеленая бронза и золото, которое тихо ловит взгляд. Но если смотреть только так, мы снова теряем половину истории. Небесный диск важен не потому, что он похож на красивую открытку из древности. Он важен потому, что соединяет сразу несколько вещей. Мастерскую бронзового века, наблюдение за небом, сельский календарь, власть над временем и современный закон, который запрещает превращать общее наследие в тайный товар. Без контекста это был бы дорогой круг с эффектной легендой. С контекстом он становится редким доказательством того, как сложной могла быть мысль людей, живших за тысячи лет до телескопов. Именно поэтому черный рынок так опасен. Он не всегда уничтожает предмет, иногда он делает хуже, оставляет красивую оболочку и вынимает из нее объяснение. У Небры объяснение удалось частично вернуть через полицию, суд, почву и упрямую проверку деталей. Повезло. Слишком поздно, но все же не окончательно поздно. Просто удержите эту картину. Мокрая земля на Миттельберге, зеленый диск в руках людей, которые думали о цене, и потом тот же диск за стеклом в Галле. Между этими кадрами вся цена археологического контекста. Он пережил бронзовый век, почти не пережил черный рынок. Самая старая сохранившаяся европейская книга выглядит не как книга. На светлом столе лежат черные ломкие полосы, будто кто-то снял кору с обгоревшей ветки и попытался разложить ее пинцетом. Ее не вынесли из тихой библиотеки. Ее подняли из погребального пепла, возле дороги в Северной Греции. Здесь привычная логика ломается сразу. Огонь должен был уничтожить текст. Он и правда почти это сделал. Но именно он забрал у папируса воду, остановил гниение и превратил растительные волокна в тонкий угольный скелет. Не крепкий, не вечный, просто достаточно неподвижный, чтобы пережить 2 с лишним тысячи лет. В 1962 году у Дервени, недалеко от Салоник, археологи разбирали богатые древние могилы. Место было почти будничное. Земля у дороги, камень, зола, остатки вещей, которые сопровождали умершего. И вдруг среди обугленных следов оказалось не топливо и не мусор, а свиток. Папирус в Греции вообще плохой кандидат на бессмертие. Ему нужен сухой воздух, как в Египте. Влажная зима, сырость почвы, грибок и бактерии разбирают его быстро и без драматизма. Поэтому находка выглядела почти как ошибка природы. Книга выжила не потому, что ее берегли. Ее спас способ, которым ее хоронили. Чтобы понять эту странность, надо вернуться не в библиотеку, а к похоронам. В Македонии IV века до нашей эры тело знатного человека могли провожать с костром, дарами и предметами, которые говорили о статусе, вере, привычках. Металл переживает такое уверенно, керамика тоже, а папирус должен исчезнуть первым. Свиток оказался рядом с жаром, и это был самый опасный момент его жизни. Край сворачивался, слои слипались, буквы темнели вместе с волокнами. Можно представить тихий сухой треск и бронзовый отсвет на земле. Для тех, кто стоял у костра, это было окончание ритуала. Для текста, как ни странно, начало консервации. Обугливание работает грубо, но иногда милосердно. Если органика не сгорает в пепел полностью, тепло меняет ее состав. Вода уходит. Мягкая растительная ткань становится углеродистой, менее вкусной для плесени и насекомых. Но цена огромная. Одно неверное движение, и свиток крошится в черную пыль. Вот почему эта история не про чудо из витрины. Это история о пределе. Погребальный огонь почти стер книгу, но остановился за шаг до полного уничтожения. И дальше за текст работала уже не благосклонность, а тишина земли. Когда такие фрагменты попадают в руки реставратора, их не читают сразу. Сначала их спасают от самого желания прочитать. Черные полосы переносят на светлый стол, поддерживают, расправляют только там, где это возможно, и часами смотрят на границу между трещиной и буквой. Здесь пинцет может быть грубее пожара. Греческая книга тогда была не привычным томом с обложкой, а свитком. Текст шел колонками, его разворачивали постепенно, держали в руках, копировали от руки. Писцы не оставляли современному читателю удобных подсказок. Привычных пробелов, знаков препинания и ударений почти не было. Поэтому даже найденная буква еще не равна найденной мысли.
Дервинийский папирус оказался особенно упрямым. На нем не просто хозяйственная запись и не список покупок. Это философский комментарий к орфической поэме. Автор разбирает священные стихи, приписываемые Орфею, и пытается объяснить их как рассуждение о мире, богах, природе и начале всего. То, что для одного человека было ритуальной песней, для другого становилось задачей на смысл. И вот здесь находка становится больше самой себя. Перед нами не мраморная статуя, где тело красиво молчит. Перед нами спор, записанный чернилами. Как читать миф, верить ли словам обряда буквально или искать за ними устройство природы. Потом начинается медленная археология смысла. Фрагмент сравнивают с фрагментом, форму буквы сверяют с соседними строками, пустоту не заполняют красивой догадкой, если для нее нет опоры. Иногда целая строка держится на половине буквы. Иногда несколько слов меняет тон автора. Он уже не пересказывает поэму, а спорит с теми, кто понимает обряд слишком поверхностно. Сегодня дервинийский папирус хранится в археологическом музее Салоник. Его включили в список «Память мира ЮНЕСКО». Его часто называют самой древней сохранившейся книгой Европы, но важнее даже не этот титул. Важнее то, что книга показывает греческую письменную культуру в живом действии. Люди не только ставили храмы и резали камень. Они писали, переписывали, толковали, придирались к словам и искали в старом стихе новый порядок. В восстановленных колонках, которых насчитывают примерно 26, слышно не одно мнение о напряжении эпохи. Ритуал требует уважения, поэма требует памяти, философия требует вопроса. И все это оказалось на материале, который должен был сгнить или сгореть. Просто удержите эту картину. Могила у дороги, горсть черных полос на музейном столе и человек, который читает не пепел, а уцелевшую мысль. Следующее древнее творение тоже переживет своих мастеров, но уже не благодаря огню. Один из важнейших текстов древности висел не в архиве и не в храме. Он висел на стене, почти как объявление, только объявление было вырублено высоко в охристой скале. Чтобы его списать, человеку почти через 2500 лет пришлось работать почти как альпинисту. Прижиматься к камню, искать уступы, держать блокнот так, чтобы ветер не унес страницу. Внизу шла дорога, там, где сегодня проходит путь между Керманшахом и Хамаданом. Пыль, копыта, тюки, караванная медлительность. А над дорогой, слишком высоко для спокойного чтения, стоял царь из камня. Это Бехистун. Примерно в 520 году до нашей эры Дарий I приказал вырубить здесь рельеф и огромную надпись. Выбор места выглядит странно. Если хочешь, чтобы люди читали, поставь текст у дороги. Если хочешь молиться, иди в храм. А Дарий выбирает почти недоступную стену, словно ему важнее не удобство, а неизлежность. И вот первая трещина в привычной логике. Перед нами не книга для прохожего, перед нами царский плакат, защищенный высотой. Путник мог не разобрать клинопись, зато видел главное. Наверху стоит победитель, перед ним связаны противники. Камень говорил даже тем, кто не умел читать. И говорил очень жестко. «Удержите эту картину. Дорога шумит внизу, а наверху идет каменный суд». Дарию нужно было объяснить не только, кому принадлежит трон, но и почему все остальные права на него были преступлением. Он пришел к власти после смуты. По империи пошли мятежи, разные люди называли себя законными царями, а в провинциях проверяли, далеко ли новая власть дотянется руками. Надпись отвечает на это одним каменным судебным заседанием. На рельефе Дарий спокоен и неподвижен, под его ногой поверженный соперник. Перед ним идут пленники, сцепленные веревкой, каждый с поднятыми руками или связанными запястьями. Над сценой знак божественной поддержки. Текст рядом объясняет, что власть царя дана Ахура Маздой, а мятежники связаны с ложью. В Ахеменидской империи это не просто ругань. Ложь значит разрыв порядка, опасность для налогов, дорог, гарнизонов, для самой сетки управления. И тут Бехистун становится неприятнее. Это не только победная картинка. Это инструкция, как империя заставляет поверить в свою законность. Один сюжет вырублен на 3 языках – древнеперсидском, эламском и вавилонском. Так одна версия попадала в разные языковые миры. Царь не просит согласия, он закрепляет ответ заранее, в камне, над дорогой, где его будут видеть снова и снова. Проходят века. Царская угроза теряет адресата, но скала остается на своем месте. В 30-е годы XIX века к ней подходит Генри Роулинсон, британский офицер, работавший в Персии. Ему нужна не красота рельефа, ему нужны знаки. Много знаков, точно срисованных, без ошибки в каждом клине.
Задача звучит почти нелепо. Текст слишком высоко, камень крошится, нормальной площадки нет. Роулинсон лезет к надписи с веревками и лестницами, ему помогают местные проводники. Где можно, он копирует сам, где нельзя, приходится доверять помощникам и собственному глазомеру. В такой работе романтики меньше, чем кажется. Нога ищет выступ, рука чернеет от пыли, а внизу дорога становится тонкой полосой. Но именно эта опасная копия меняет все. Бехистунская надпись повторяла царский рассказ на древнеперсидском, эламском и вавилонском. Древнеперсидский оказался самым удобным входом. Знаков меньше, имена царей уже давали ученым подсказки, и до Роулинсона над этой дверью работали другие исследователи. Важно не превращать это в чудо одного человека, но длинный текст на скале дал то, чего не хватало – параллельные версии одной истории. Сравнивая строки, имена и повторяющиеся формулы, ученые начали переносить смысл из одного языка в другой. Камень, который должен был закрыть спор о власти, открыл спор о письменности. Когда клинопись начала поддаваться, Бехистун внезапно стал больше самого Дария. До этого на табличках Месопотамии были тысячи аккуратных клиньев, но без голоса. Их находили, хранили, перекладывали, и все равно они оставались почти закрытыми. После бехистунских сопоставлений стало возможно гораздо увереннее читать царские письма, хозяйственные записи, договоры, надписи храмов, рассказы, которые веками лежали немыми глиняными пластинами. Ирония здесь очень точная. Дарий выбрал высоту, чтобы его слова не сбили, не переписали и не присвоили. Скалу, вероятно, сделали еще менее удобной после работы резчиков, убрав подходы. Для путника это была демонстрация власти. Для пленников на рельефе, если думать о живых людях за каменными лицами, это был приговор, выставленный на показ. А для ученых XIX века та же недоступность сработала как защита. Ключ не стерли, не сняли, не утащили. Так один уцелевший рельеф оказался сразу тремя вещами. Плакатом новой империи, которая доказывала право на трон. Памятником подавленного мятежа, где победитель сам назначил смысл поражения, и инструментом дешифровки, потому что на одной стене стояли 3 текста одной власти. Дорога внизу давно изменилась. Караваны исчезли, царя нет, его враги тоже стали камнем. Но над старым путем все еще держится надпись, которую создавали для подчинения, а прочитали ее, как дверь в чужие языки. Следующая древняя вещь тоже переживет своих хозяев. Но Бехистун напоминает, иногда самый надежный архив выглядит как опасная стена. Внутри этой горы спрятан странный двойной ход. Сверху можно идти человеку, пригибаясь под неровным потолком. Ниже, почти под ногами, тянется отдельный желоб для воды. И это сразу меняет смысл тоннеля. Его рыли не ради прохода, не ради тайного побега, а ради обычной питьевой воды, которую враг не должен был увидеть. Самос – район древнего Пифагориона, 6 век до нашей эры. Город стоит у моря, но море жажду не утоляет. Нужен источник с пресной водой за горой. В мирный день это просто хозяйственная задача – провести трубу, выкопать канаву, поставить людей с корзинами. Но в день осады такая канава становится приглашением для противника. Найди ее, перекрой, отрави, разбей, и город начнет сдаваться без штурма. Поэтому решение выглядит почти упрямым – не обойти гору, а разрезать ее насквозь. Тиран Поликрат строит сильный Самос, и вода становится частью обороны, как стены и гавань. Позже Геродот вспомнит этот ход среди больших самосских работ и назовет мастера из Мегары Евпалина. Но в темноте тоннеля важнее не имя, важнее вопрос. Как заставить 2 бригады идти навстречу друг другу внутри камня и не пройти мимо на несколько шагов? Самый простой путь был бы самым медленным – начать с одного входа и рубить, пока гора не кончится. Тогда направление контролировать легче, зато люди годами работают в тупике. Воздух хуже, пыль гуще, вынутый камень все дальше тащить назад. Для города, которому нужна вода, это слишком долгая надежда. Евпалин выбирает рискованный способ. Один забой идет с северной стороны, другой с южной. Каждый день камень отвечает одинаково. Короткий удар, скол, еще удар. Лампа дает маленький круг света, за ним только известняк. У тех, кто копает, нет возможности поднять голову и свериться с небом. Ошибка копится молча. Чуть неправильно поставили направление у входа, чуть увело по жиле в породе, чуть расширили стену удобнее для руки, и через сотни шагов одна бригада окажется рядом с другой, но за стеной.
Вот тут древняя геодезия перестает быть красивым словом. На поверхности нужно было связать два входа невидимой линией, пройти по склонам, поставить вехи, перенести углы, проверить высоты. Не волшебство, не прибор из будущего, а терпеливая геометрия на Земле. Снаружи инженер видит солнце и контур горы. Внутри остаются только засечки, отвес, память о расчете и страх, что настоящую ошибку никто не увидит до самого конца. И самое интересное видно не на чертеже, а на стенах. Тоннель Евпалина не похож на идеальную стрелу, пробитую без дрожи. В нем есть поправки, повороты, места, где линия словно признает: да, камень и люди спорят с расчетом. Археологи читают эти участки как следы контроля. Если встречные ходы могли разминуться, их не просто продолжали упрямо вперед. Направление меняли так, чтобы увеличить шанс пересечения, будто в темноте раскрывали каменные руки шире. Это очень человеческая инженерия. Не победа над горой одним блестящим решением, а серия маленьких проверок. Сначала проход для людей, потом ниже водный канал, которому нужен свой уклон. Вода не любит героизма. Если уклон слишком слабый, она стоит и тухнет. Если слишком крутой, поток рвет глиняные трубы и тащит мусор. Значит, под ногами нужно вырезать еще одну точность, уже не для шага, а для медленного течения. Можно представить момент сближения без выдуманных имен. В одном конце коридора кирка бьет в стену, и вдруг ответный стук приходит не сзади, а спереди. Сначала кажется, что это обман камня, потом звук повторяется. Люди рубят осторожнее. Последняя перегородка крошится, в щель входит воздух другой бригады, и гора перестает быть догадкой. Когда вода пошла через гору, город получил не роскошь, а запас времени. Снаружи противник мог видеть стены, ворота, корабли в гавани. Но источник и путь воды были спрятаны в камне. Для греческого полиса это меняло правила осады. Жажда всегда работает тише тарана, зато надежнее. Закрытый водопровод давал шанс держаться, когда обычные канавы и трубы уже были бы перерезаны. Поэтому этот тоннель важен не только как древний рекорд. Да, в нем есть смелая геодезия. Да, две бригады действительно встретились внутри горы, и следы кирок до сих пор позволяют почувствовать цену каждого шага. Но главное здесь другое. Евпалин строил не памятник для восторга. Он строил линию выживания, где ошибка в направлении означала потерянные годы, а ошибка в уклоне – воду, которая не дойдет до города. Сегодня в темном коридоре Самоса легко смотреть на камень как на чудо, но лучше заметить более простую вещь. Люди, чьих лиц мы не знаем, оставили в известняке рабочие решения. Где расширить, где повернуть, где опустить канал ниже. И пока эти следы видны, тоннель говорит очень прямо. Иногда город спасает не высокая башня, а узкий мокрый желоб под ногами. Следующая древняя вещь снова напомнит. Выживание часто прячется в детали, которую сначала никто не замечает. На куске белой минеральной корки иногда видно больше машины, чем на самой машине. Дерево сгнило, оси исчезли, ковши водяных колес давно стали землей. А известковая пленка осталась, словно вода на бегу успела сделать слепок того, что крутила. Вот с этого странного следа и начинается 15 глава. Мы не в Риме с мраморными арками и не на арене, где толпа ждет зрелища. Мы на прованском склоне, неподалеку от Арля и Фонвьей. Светлый камень, сухая трава, желоба акведука, ступени, спускающиеся вниз по холму. Сегодня здесь тихо, слышны только ветер и насекомые. Но во II веке нашей эры этот склон работал как огромный механизм. Вода приходила сверху по акведуку и не просто текла дальше. Ее заставляли падать, попадать в желоба, бить по колесам, отдавать силу жерновам и уходить к следующей ступени. Не одно колесо для деревенской мельницы. 16 колес двумя рядами по 8 уровней на одном склоне. Для античного мира это звучит почти слишком деловито. Никакой позолоты, никакого парада, только вода, камень, зерно и расчет. Важно удержать простую вещь. Римская мощь держалась не только на легионах и дорогах. Ей каждый день нужен был хлеб. Не символически, а мешками, корзинами, тележными партиями. И где-то рядом с городом люди решали очень скучную задачу. Как перемолоть больше зерна, не ломая спины сотням работников. Ответ они встроили прямо в склон. В рабочее утро здесь не было ничего торжественного. К верхним постройкам тянули мешки с зерном. Мельник смотрел не на небо, а на воду. Хватает ли напора, не забился ли желоб, не дрожит ли ось. В такой машине мелочь быстро становилась бедой. Чуть меньше потока и жернов ленится. Чуть больше и деревянная деталь начинает стонать.
Схема была умной именно потому, что была жадной к энергии. Акведук подводил воду к вершине комплекса, потом поток делили на два параллельных канала, будто Хоум получал две рабочие руки. В каждом ряду вода по очереди падала на колесо, вращала его и спускалась ниже к следующему. Так один и тот же поток успевал поработать много раз, пока не терял высоту. Колесо крутилось в вертикальной плоскости, а его ось передавала движение деревянной передачи. Зубья цеплялись за зубья, и верхний жернов начинал вращаться над нижним. Между ними сыпалось зерно. На выходе появлялась мука, горячая от трения с запахом камня и пыли. Это не похоже на храмовую красоту. Это похоже на мастерскую, где все время шумит вода, и кто-то прислушивается, не изменился ли ритм. И вот здесь Рим становится ближе. Не как бронзовая статуя, а как город с голодным утром. Чтобы накормить людей, мало вырастить пшеницу и привезти ее телегами. Нужно еще превратить твердые зерна в то, что можно замесить и испечь. Барбегал делал этот скучный шаг быстрым, повторяемым и почти промышленным. Через много веков самая громкая часть этой фабрики исчезла первой. Не сохранились деревянные колеса, не сохранились передачи. Даже рабочий шум нельзя выкопать из земли. Археолог приходит туда, где в кадре как будто остались только каменные корыта и белые потеки. Но именно они начинают говорить. Каменные каналы показывают общий план, где поток входил, где делился, где падал. Пазы и уступы подсказывают, где крепились деревянные детали, а известковые отложения дают еще более странную улику. Вода, идущая через известняк, несет растворенные минералы. Когда поток ускоряется, разбивается, меняет воздух вокруг себя, часть минералов оседает на поверхности, слой за слоем. Как на чайнике, только внутри античной машины. Потом дерево исчезает, а корка остается. На некоторых кусках можно увидеть кривизну желоба, край, направление потока, следы того, как вода обходила препятствия. По таким обломкам исследователи восстанавливают не только красивую картинку, а рабочую геометрию. Под каким углом шел лоток, где струя должна была ударить по лопастям. Почему колесо не стояло как попало, а было частью очень тесной цепочки. Это особенно хорошо ломает привычную логику руин. Мы привыкли искать стены повыше и надписи покрупнее. Здесь главное спрятано в накипи. Белая корка на камне оказывается почти чертежом исчезнувшего дерева. Не полным, конечно, но достаточным, чтобы понять, перед нами не случайная мельница у ручья, а рассчитанный водяной завод. Сколько муки давал Барбегал, ученые спорят до сих пор. Оценки расходятся, потому что деревянные колеса пропали, а скорость воды приходится считать по следам. Но порядок понятен. Речь не о семье, которая пришла смолоть мешок на ужин. Речь о множестве жерновов, работающих вместе день за днем. Такой комплекс мог снабжать Арль и округу крупными партиями муки, когда вода была в силе и механика держалась. У этой силы была своя цена. Желоба надо было чистить. Дерево разбухало, трескалось, стиралось. Камни требовали правки. Зерновая пыль забивалась всюду, а влага оставляла новые слои белого налета. Римская фабрика не была чудом без людей. Ее держали мельники, плотники, ремонтники и те, кто считал, сколько зерна пришло и сколько муки ушло. Поэтому эти руины важны не меньше амфитеатров. Амфитеатр показывает праздник власти, Барбегал показывает ее утро. Тихое, пыльное, расчетливое. Империя умела строить зрелища, но она также упорно строила повторяемый труд. Вода здесь стала не украшением сада, а двигателем производства. И когда стоишь у сухого прованского склона, самое странное в нем не возраст. Странно, что исчезла вся деревянная машина, а схема все еще читается. Белые полосы там, где бежал поток. Каменные ступени там, где падала высота. Пустые места там, где крутились колеса. Дальше мы еще не раз увидим древние вещи, которые пережили своих мастеров. Но здесь это видно особенно ясно. Вода ушла, расчет остался. Самая странная деталь в тоннеле Евпалина не в том, что его пробили сквозь гору. Настоящий трюк спрятан в середине. Строители заранее признали, что могут промахнуться, и проложили ход так, чтобы промах не похоронил годы работы. Удержите эту картину. Самос, 6 век до нашей эры. В Известняковой горе две группы идут навстречу друг другу, но не видят ни огня, ни лиц с другой стороны. Перед ними узкий штрек, лампа, камень и звук железа по породе. Если они разойдутся на несколько ладоней, труд уйдет в глухую стену. На поверхности город живет так, будто вода просто должна быть рядом. Кувшины наполняют у источников, животные требуют пить, мастера моют руки от глины.
Но у укрепленного города вода никогда не бывает просто водой. Ее можно перерезать, ее можно отравить, ее можно превратить в повод открыть ворота. Самос при Поликрате не был тихим островом на краю карты. Это был богатый и опасный узел Эгейского моря. Источник за стенами становился слабым местом, а скрытый водопровод говорил горожанам: даже в осаде город будет пить. Решение звучало почти безумно – спрятать воду внутри горы и вывести ее к городу из-под земли. Так появляется Евпалин из Мегары, человек, которому нужно было убедить камень слушаться геометрии. Снаружи задача выглядела почти простой. Есть источник, есть город, между ними стоит гора. Но инженер не мог приложить линейку к склону и приказать, куда бить. Входы находились по разные стороны массива. Между ними лежал известняк, который не прощал самоуверенности. Древняя геодезия начиналась на жарком склоне. Ставили вехи, смотрели вдоль прямых, переносили углы, тянули мерные шнуры. Ошибка наверху потом росла в темноте. Чуть сдвинул направление, и через сотни метров второй ход окажется не впереди, а сбоку, в мертвом камне. Евпалину нужно было удержать сразу две вещи. Первая, чтобы бригады встретились. Вторая, чтобы вода шла мягким постоянным уклоном. Слишком круто поток размывает канал и ломает трубы. Слишком ровно он ленится, застаивается и приносит городу не спасение, а грязь и болезнь. Поэтому тоннель был не просто дырой в горе. В верхнем ходе могли идти люди с инструментом, а ниже в скале вырезали узкий водный канал, местами глубже человеческого роста. В него укладывали керамические трубы. Вода шла к Самосу без открытого желоба на глазах у врага. На войне такая тишина дороже парадного фонтана. Под землей математика быстро теряла чистоту. Удар, еще удар, каменная крошка на языке, тяжелый воздух от ламп. Один рабочий выбивал породу, другой выносил обломки, третий проверял линию по меткам. Проход был таким тесным, что ошибка чувствовалась не как число, а как тупик перед лицом. Встречная проходка экономила время, но превращала промах в главного врага. И вот здесь начинается самое умное. По археологическим обмерам видно, что к месту встречи ходы не шли как две упрямые стрелы. Они меняли направление. Это похоже не на панику, а на прием, заложенный заранее. Расширить шанс встречи, сделать так, чтобы один ход перехватил другой при боковом промахе. Представьте не идеальную линию, а охоту за невидимой целью. Если копать строго прямо и ошибиться, две галереи могут пройти рядом, разделенные тонкой стеной. А если в конце дать ходам встречный изгиб, зона пересечения становится шире. Камень все еще темный, но геометрия уже не такая хрупкая. Был и вертикальный риск. Бригады могли оказаться не только левее или правее, но и на разной высоте. Для водопровода это особенно страшно. Человек еще поднимется по ступеньке, вода нет, если уклон сломан. Здесь инженерная ошибка переставала быть ошибкой мастера, она становилась общей бедой. Когда две бригады наконец подошли друг к другу, это вряд ли было похоже на сцену с открытым небом и криками толпы. Скорее, сначала изменился звук. Удар в стену стал отвечать глухо, потом тоньше. Камень впереди дрожал иначе. В такой момент рабочий мог приложить ухо к породе и понять, за ней тоже работают люди. Последние куски известняка выбивали осторожно. Пыль висела в свете ламп, лица были серыми, руки мокрыми от пота, а ниже в камне оставался канал для будущей воды. Потом темнота с одной стороны соединилась с темнотой другой, воздух пошел сквозняком. Для рабочего это был проход на несколько шагов, для города – доказательство, что расчет выдержал гору. После встречи оставалась скучная, но важная работа – выровнять канал, уложить керамические трубы, защитить воду от обвалов и грязи. Фокус не заканчивался пробитой стеной. Он начинался заново каждый раз, когда кувшин наполнялся внутри укрепленного Самоса, а враг снаружи не видел, где перерезать поток. Геродот позже назовет этот тоннель одним из больших дел Самоса и сохранит имя Евпалина. Но сильнее здесь не имя. Сильнее след инструмента на стене и странный поворот в глубине, где инженер будто говорит: «Я знаю, что могу ошибиться, поэтому строю план для ошибки». Тоннель пережил правителей, рабочих и страх осады. В горе осталась вода, проведенная разумом. А дальше будет другая вещь, которая тоже казалась прочной навсегда, пока люди не заметили ее слабое место. Самое странное место, откуда до нас дошла одна из самых древних полностью сохранившихся песен, это не театр и не храм. Это могила. Небольшая мраморная стела стояла где-то у дороги в Малой Азии в римское время, среди пыли, шагов и чужих разговоров.
На ней были не только имя и печальные слова. Над строками сидели крошечные знаки, такие неприметные, что их легко принять за украшение или след резца. Но это были ноты, и рядом с ними была простая просьба к живым – не отдавать короткую жизнь одной только печали. В 17 главе нашего пути древность не просто читается глазами, она на секунду получает высоту голоса. Имя Сейкила осталось на камне, а посвящение связывают с Эфтерпой. Часто говорят, что это могла быть его жена, хотя сама надпись не дает нам полного семейного рассказа. Важно другое. Обычный надгробный камень обычно удерживает место, имя и память. Этот камень попытался удержать еще и мелодию. Человек у дороги мог остановиться, провести взглядом по буквам, заметить странные значки сверху и понять. Перед ним не только сообщение о смерти. Перед ним короткая песня для тех, кто еще идет дальше. С буквами у древности отношения проще. Если их выбили глубоко, камень может пережить дождь, пожар, смену хозяев и века невнимания. Музыка ведет себя хуже. Ее надо петь, помнить, учить у живого человека. Если мелодию записали на папирусе, папирус сгнил. Если знаки казались лишними переписчику, он мог сохранить слова и пропустить звук. Поэтому от античной музыки осталось не так много того, что можно уверенно спеть. У греков, однако, была нотная запись. Не такая, как современный нотный стан. Над слогами ставили особые буквенные знаки, и каждый подсказывал высоту звука. Для голоса использовали одну систему, для инструментов – другую. Ритм помогали понять длины слогов и отдельные отметки. Это не запись на пленку, конечно. Мы не слышим тембр певца и не знаем, как дрогнул его голос. Но это уже не молчание. На стеле Сейкила редкая удача, слова и мелодия не разошлись. Маленький знак стоит прямо над той частью слова, которую надо поднять или опустить голосом. Текст можно прочитать сразу. Музыку нужно восстановить шаг за шагом. Сверить знаки, собрать интервалы, прислушаться к размеру стиха. И тогда камень перестает быть только надписью. Он становится инструкцией для дыхания. Камень нашли в конце 19 века возле Айдына, в районе древних Трал. И это тоже важная деталь. Он вернулся к людям не из идеальной археологической витрины, а из мира дорог, частных дворов, переездов и случайного хранения. После находки стела не сразу стала тихой музейной реликвией. Ее переносили, она попадала в частные руки, нижняя часть была повреждена, а подробности пути камня пересказывают с расхождениями. Но верхняя часть с главным осталась. Буквы и знаки над буквами. Можно представить момент узнавания без лишнего пафоса. Исследователь смотрит на надпись и сначала видит привычную эпитафию. Человек оставил память о смерти. Потом глаз цепляется за верхние маленькие символы. Они не разбросаны как царапины. Они сидят над слогами, повторяются, держат порядок. Это уже другой разговор. Теперь короткая строка превращается в последовательность высот. Слово перестает лежать на камне плоско, оно начинает двигаться. Вот здесь и возникает почти невозможная близость. Мы не знаем голоса того, кто первым спел эту мелодию, не знаем, звучала ли рядом лира, но можем увидеть, где голос поднимался, где опускался и почему слова о краткой жизни были задуманы не только для чтения. Сегодня стела Сейкила хранится в Национальном музее Дании в Копенгагене. Перед таким предметом легко ждать большего масштаба, а там небольшой камень, выцветшие линии, следы потерь и тишина музейного зала. Но именно в этом его сила. Древность обычно дает нам тексты, которые можно произнести современным голосом, но не тот звук, который был заложен рядом со словами. Здесь сохранилась связка. Не полная античная акустика, не настоящий голос Сейкила или Эфтерпы, не уверенный темп каждого исполнения. Зато достаточно, чтобы мелодию вернуть в воздух. Более древние музыкальные следы известны, но эпитафия Сейкила стала редкой именно потому, что короткая песня дошла цельно, слова вместе с нотами. Погребальная культура любила говорить с прохожим. Камень ставили не только для семьи, но и для чужого взгляда. Прочитай, вспомни, иди дальше. А здесь это обращение получило мелодию. Получается почти бытовая вещь. Человек не строил храм, не заказывал победный гимн, не хотел славы города. Он оставил у могилы маленькую песню о том, что время забирает свое. Там, где обычно остается имя, он попытался оставить голос. И камень справился. А дальше нас ждет другая вещь, которая тоже пережила своих мастеров, но уже совсем по другой причине.
Лопата цепляет не золото, а край каменной ступени. Вокруг сухой кач, соль на земле, жаркий ветер, линия горизонта дрожит. И вдруг под ногами не развалина дворца, а спуск к воде, которой здесь почти не видно. Вот парадокс Тхалавиры. Среди пейзажа, где жажда кажется главным законом, лучше всего читается не царская роскошь, а дисциплина обращения с дождем. Если идти с привычной логикой, ждешь тронный зал или склад украшений. Тхалавира сбивает этот взгляд уже на первых метрах. Камень здесь ведет не к парадной комнате, а к резервуару. Этот город цивилизации Инда стоял на острове Хадир-Бет в ранней Кача на западе нынешнего Гуджарата. Его долгую жизнь археологи относят к 3-му и 2-му тысячелетиям до нашей эры, когда рядом не было щедрой постоянной реки. Был муссон, иногда сильный, иногда капризный, а потом долгие месяцы сухого воздуха. Поэтому первое, что в Тхалавире начинает выглядеть странно, это масштаб водоемов. Резервуары тянутся рядом с укрепленными частями города, спуски прорезаны ступенями, каналы уходят ровными линиями. Если искать здесь чудо, его легко пропустить. Оно не блестит, оно показывает простую вещь. Кто удержал воду, тот удержал город. Дождь здесь не приходит вежливо. Он может за несколько часов превратить пыльные ложбины в поток, а потом исчезнуть так надолго, что каждый лишний кувшин становится расчетом. Тхалавира была построена именно против такой нервной сезонности. Город не просто ставили на удобном месте. Его наклон, улицы, площадки и укрепленные террасы работали как ловушка для стока. Без насосов и машин, без той техники, которую мы ждали бы сегодня. Только уклон, камень, канавы, стенки и понимание, куда побежит вода. 2 сезонные речки, Манхар и Мансар, в обычное время могли выглядеть почти безобидно, но во время муссона их перехватывали дамбами и направляли в систему каналов. Вода шла туда, где ее ждали, в большие каменные чаши по краям города. Просто удержите эту картину. Небо темнеет. Первые тяжелые капли выбивают пятна на камне. Через час мутная вода бежит по руслам, ударяет в преграды, поворачивает в каналы, заполняет резервуар. Люди не празднуют чудо. Они проверяют, не забило ли вход, не подмыло ли край, хватит ли прохода для следующей волны. В сухом краю роскошь начинается с того, что поток не ушел мимо. Самая современная деталь Тхалавиры в том, что система не полагалась на одно счастливое место. Здесь не было мысли «выкопали колодец и хватит». Резервуары делали разными. Часть вырубали в скале, часть облицовывали камнем, к воде вели ступени. Уровень падал, но доступ оставался. Просто пока не понимаешь цену ошибки. В городе были отдельные зоны. Укрепленная верхняя часть, средний город, нижние кварталы. Прямые улицы и стены обычно заставляют нас думать о власти, но в Тхалавире они еще и показывают, как управляют движением воды. Чистый проход для стока важен не меньше красивых ворот. Забитый канал после сильного дождя мог стоить драгоценной части запаса. И вот здесь становится неуютно. Мы привыкли считать древнюю городскую роскошь дворцом, залом, украшением. А здесь главный признак сложной жизни спускается ступенями вниз, к темной полосе воды на дне резервуара. Такая система требует общей работы, учета сезона, ремонта после ливней и памяти о плохих годах. Кто-то должен был решать, где копать, когда чистить ил, как не пустить мусор в запас. Это не загадочная магия Инда, это городская бухгалтерия выживания, записанная камнем. Когда Тхалавира начала менять форму и терять прежний размах, вода никуда не исчезла из истории. Напротив, она помогает понять, почему такой город был уязвим. О климате и причинах упадка спорят в деталях, но саму уязвимость увидеть легко. Если муссоны становятся ненадежнее, если связи цивилизации Инда слабеют, если людей меньше, каменная система остается, а поддерживать ее тяжелее. Резервуар не живет сам по себе, его надо чистить, чинить, защищать от ила. Раскопки показывают долгую жизнь поселения, а не один эффектный обрыв. Это важная деталь. Тхалавира не была декорацией для внезапной гибели. Она была местом, где поколения подстраивались под воду, а со временем такая подстройка могла стать слишком дорогой. Сегодня среди белого Раннакача ясно видно, что пережило строителей. Не имя правителя и не рассказ о победе, а каменные борта водоемов, ступени, сухие каналы, следы дамб у сезонных русел. Они выглядят почти современно не потому, что люди тогда знали наши технологии, а потому, что задача осталась нашей.
Поймать редкую воду, не потерять ее в грязи и испарении, разделить запас на плохой сезон. Тхалавира оставила после себя не легенду о богатстве. Она оставила план, где каждая линия спрашивает, хватит ли воды до следующего дождя. Дальше будет другая земля и другая задача, но тот же холодный расчет. Что должно работать, когда строителей уже нет? Самое важное место в туннеле Евпалина не похоже на победу, оно похоже на сомнение. Прямая галерея вдруг ломается зигзагом, будто кто-то под горой передумал и повел людей в сторону. И вот эта неровность ценнее идеальной линии. Она выдает страх древнего инженера промахнуться в темноте. Перед глазами узкий ход в белом известняке горы Кастро на Самосе. Стены серые от времени, на потолке можно представить копоть масляных ламп, у ног тянется желоб, по которому когда-то шла вода. Здесь не было лазера, экрана с координатами и рации для второй бригады. Были веревки, мерные шаги, отвес, глазомер и звук кирки, который камень глотал почти сразу. В VI веке до нашей эры город Самос хотел не просто удобный водопровод. Ему нужна была вода, которую враг не перережет у стен. Открытый канал легко заметить, засыпать, отравить, перекрыть. Поэтому источник за горой надо было спрятать внутри породы и вывести воду к полюсу так, чтобы снаружи почти ничего не выдавало работу. И тогда появляется Евпалин из Мегары. О нем известно мало, но туннель говорит за него громче биографии. Две бригады начинают копать навстречу друг другу с разных склонов, и если расчет неверен, они не встретятся. Просто пройдут рядом, разделенные несколькими метрами камня. Снаружи задача звучит почти детски. Отметь 2 точки и копай между ними. Но гора не дает увидеть одну точку из другой. Линию надо сначала придумать на поверхности, провести через склон, овраги и неровности, а потом опустить ее в темноту. Вот здесь начинается древняя геодезия без красивых приборов. Как считают исследователи, Евпалин работал не чудом, а простой жесткой геометрией. На Земле можно ставить вехи, отбивать прямые углы, мерить расстояние шнурами, сравнивать высоты отвесом и уровнем. Ошибка наверху кажется маленькой. Под землей она растет каждый день, пока 2 бригады идут навстречу и уже не видят неба. Работа внутри была тяжелее самой схемы. Рабочий поднимает кирку, ударяет в известняк, отступает, дает другому вынести куски породы. Лампа ест воздух, дым липнет к лицу. Место узкое, шум близкий, и каждый лишний поворот значит новые недели труда. При этом тоннель был не просто дырой через гору. Верхняя галерея позволяла людям идти и обслуживать водопровод, а ниже прорезали узкий канал для воды и труб. Высота становилась отдельной угрозой. Вода не уважает амбиции, она течет только туда, куда позволяет уклон. Если одна сторона уйдет слишком высоко или слишком низко, встреча получится бесполезной. Встречная проходка экономила годы, но покупала эту экономию риском. И вот здесь зигзаг перестает казаться ошибкой. Если 2 галереи идут строго прямо, маленький угловой промах может сделать страшную вещь. Ходы пройдут почти рядом и не пересекутся. Люди будут слышать только свой инструмент, а другая бригада останется за стеной, до которой никто не догадался повернуть. Зигзаг работает как страховка. В месте ожидаемой встречи направление меняет так, чтобы не просто попасть в одну точку, а пересечь целую зону возможной ошибки. Это не красота линии, это инженерная осторожность. По сути, Евпалин заставляет тоннель искать второй тоннель. С высотой поступали также трезво. В камне видны поправки уровня. Проход не держится за идеальную гладкость, он подстраивается. Для водопровода важнее не симметрия, а чтобы люди смогли соединить ход, а вода потом спокойно ушла к городу. Просто удержите эту картину. Под горой 2 команды, между ними толще известняка, и никто не знает, насколько расчет был честен. Кирка входит в стену, удар возвращается сухим хрустом. Лампа дрожит от движения воздуха, который может быть только мечтой, а может быть щелью. На последних метрах у древнего инженера нет права на гордую прямую, ему нужен контакт. Когда проходы сошлись, победила неудача сама по себе, победила привычка заранее думать о промахе. Когда вода пошла через гору, Самос получил не просто удобство, он получил скрытую линию жизни. В обычный день это значило меньше походов к источнику, чище улицы, спокойнее ремесло. В день осады смысл менялся. Город, у которого вода спрятана в камне, держится дольше, чем город с открытым каналом у ворот.
Такой проект обычно связывают со временем тирана Поликрата, и это многое объясняет. Для маленького греческого полиса водопровод был не только хозяйством. Это была власть, способная собрать людей, кормить бригады, вести расчет через гору и ждать результата не один сезон. Не случайно Геродот, говоря о великих самосских работах, заметил этот подземный ход. Его трудно не заметить даже сейчас. Тоннель пережил своих строителей примерно на 2500 лет, но внутри он не выглядит мертвым памятником. Он выглядит как рабочая мысль в камне. Там видна не гладкая легенда, а процесс. Где шли прямо, где сомневались, где поправляли угол, где берегли уклон для воды. Именно поэтому зигзаг важнее идеальной галереи. Он оставляет нам не хвастовство, а след проверки. Древние строители не имели наших приборов, зато понимали цену ошибки. Под горой Кастро эта цена до сих пор читается в камне. А дальше нас ждет другое древнее творение, где выживание снова зависело от точности рук. Самое странное в этой истории, после разгрома суду было проще обсуждать цену музейной витрины, чем цену самой вазы. Витрину можно было заменить стекольщиком, а вот предмет, который пролежал почти 2000 лет и существовал в одном экземпляре, не попадал в обычный счет. Лондон, 1845 год. В зале Британского музея стоит портлендская ваза, темно-синяя, почти черная, с белыми фигурами на боку. Люди проходят мимо, как проходят мимо редкости в хорошем зале. Наклоняются, читают, шепчут, идут дальше. Все держится на простой музейной вере. Стекло за стеклом защищено. Потом один посетитель ломает эту веру одним движением. Уильям Ллойд, молодой человек, который, как писали тогда, был пьян, бьет по витрине тяжелым предметом. Газовый свет ловит не вазу, а летящие куски. Смотритель успевает понять только одно. Звук слишком сухой, слишком короткий, и после него нельзя сделать вид, что ничего не случилось. На полу лежат осколки римского стекла, не символически, на самом деле. И вот здесь история меняет жанр. Потому что вопрос уже не только в том, кто разбил шедевр. Вопрос в том, как наказать человека за вещь, у которой нет магазинной цены. Чтобы почувствовать масштаб потери, нужно взять не вазу целиком, а один обломок. У него темная сердцевина и светлая кожа, будто два разных стекла срослись и теперь спорят на линии разлома. Это и есть секрет камейного стекла. Римский мастер не рисовал белые фигуры сверху. Он сначала создавал сосуд из темного стекла, затем покрывал его слоем белого, а потом долго снимал лишнее. Работа шла наоборот. Чтобы появилась рука, складка плаща или изгиб плеча, мастер убирал вокруг них белое стекло маленькими кругами, абразивом, резцом, терпением. Ошибка не стиралась тряпкой. Слишком глубокий проход колеса мог испортить лицо, линию тела, весь рельеф. Поэтому портлендская ваза выглядит как скульптура, но ее материал ведет себя как тонкий сосуд. В этом и жестокость удара. Разбивается не просто форма, ломается изображение, где цвет и глубина связаны с толщиной слоя. Белый рельеф не наклеен, не намазан краской, не сделан отдельной вставкой. Его буквально выточили из оболочки. Такую вещь нельзя восстановить быстрым музейным жестом. Сначала надо понять, какой осколок был рядом с каким. Потом увидеть, где темное стекло держит форму, а где белый рисунок просит точности почти ювелирной. У реставратора на столе оказывается не ваза, а разорванная карта чужой руки. Но до этого стола у вазы уже была долгая европейская жизнь. Она успела стать не только древностью, но и образцом вкуса. В конце 18 века ее изучал Джозайя Веджвуд, человек, который умел превращать престиж в технологию. Он делал копии не для того, чтобы подменить оригинал. Наоборот, копия доказывала, что оригинал недостижим. Это важный поворот. Век просвещенных коллекционеров любил античность руками. Ее снимали в гипсе, повторяли в керамике, ставили на каминные полки, обсуждали за обедом. Портлендская ваза стала знаменита еще до массовых фотографий именно потому, что ее пытались повторить. Каждый повтор напоминал: темно-синее стекло с белым рельефом одно, а все остальное только приближение. И когда Ллойд ударил по витрине, он попал не только в музейный предмет, он попал в целую систему ценностей. Для публики это была почти святыня вкуса, для хранителей – уникальный экспонат. Для закона XIX века – поврежденное имущество, которое надо описать, оценить и уложить в статью. Вот здесь становится неловко. Суд может спросить цену стеклянной витрины, и ответ будет понятным. Работа стекольщика, рама, ущерб. А как назвать цену вещи, которую нельзя заказать снова?
В итоге наказание оказалось привязано к тому, что право могло схватить увереннее, к разбитой витрине и штрафу в несколько фунтов, а не к настоящей пустоте на месте вазы. Дальше начинается работа, которая редко выглядит героически. Джон Даблдей собирает осколки, подбирает их по краю, по толщине, по цвету, по кусочку белой линии. Это не пазл для спокойного вечера. У пазла есть картинка на коробке. Здесь коробкой служат память хранителей, старые изображения и сама логика трещин. Склейка Даблдея вернула вазу в зал, и для многих посетителей чудо состояло уже в этом. Разбитая снова стояла вертикально. Но реставрация не замораживает предмет навсегда. Клей стареет, швы желтеют. То, что казалось спасением в середине XIX века, через много десятилетий само становится проблемой для следующего мастера. В конце XX века консерватор Найджел Уильямс сделал почти страшную вещь. Он разобрал старую реставрацию, чтобы собрать вазу лучше. Представьте эту тишину на рабочем столе. Перед вами знаменитейшее римское стекло, уже пережившее один разгром и одно спасение. А вы сознательно возвращаете его к состоянию осколков. Не ради риска. Ради точности. Так портлендская ваза пережила не только удар. Она пережила чужую ярость, слабость закона, моду на копии и несколько поколений клея. Теперь, когда мы видим темно-синий сосуд с белыми фигурами, мы смотрим не на идеальную древность. Мы смотрим на древность, которую люди разбили, собрали и научились беречь осторожнее. Следующий предмет тоже переживет своих создателей, но у него будет совсем другой враг. В витрине стоит невысокий мраморный столбик, будто его вынесли из пыльного сада и забыли отмыть до блеска. На камне идут греческие строки. Нормально для надгробия. Имя, память, несколько строгих слов. Но присмотритесь к пустому месту над буквами. Там вырезаны крошечные знаки, похожие на чужой алфавит, который забрался над строкой. И вот тут обычная могильная плита делает невозможное. Ее можно спеть. Это эпитафия Сейкила, маленькая стела из Малой Азии. Камень хранит не только мысль о том, что жизнь коротка. Он хранит порядок звуков, достаточно ясный, чтобы современный музыкант мог взять лиру, голос или флейту и собрать короткую песню целиком. Не догадку из двух нот, не настроение по описанию, а настоящую древнюю мелодию, прижатую к словам. Самое странное, что она выжила не в храме и не в библиотеке. Папирус с нотами мог размокнуть, сгореть, рассыпаться в руках. Песня могла исчезнуть вместе с голосом того, кто ее помнил, а надгробие стояло себе среди земли, дождя и случайных людей. Камень оказался лучшим архивом для музыки, чем полка ученого. На нижней части надписи Сейкил говорит о памятном знаке, поставленном ради Эвтерпы. Кем она была – женой, родственницей или именем в семейной формуле – спорят осторожно. Но для нас важнее другое. Личная потеря здесь превратилась в систему записи. Кто-то хотел оставить память, а оставил звучание. Теперь уберем музейное стекло и мысленно вернем камень к моменту работы. Саму стелу обычно относят к 1 или 2 веку нашей эры, к греческому миру под римской властью. Перед мастером не лежит нотная тетрадь в нашем смысле. Нет 5 линий, тактовых черт и ключей. Есть слово, слог, высота голоса. Греческая музыкальная запись пользовалась особыми буквенными знаками. Их ставили над текстом, и певец видел, куда поднимать или опускать звук на каждом слоге. Это похоже не на современную партитуру, а на подсказку для человека, который уже живет внутри музыкального языка. У греков были долгие и краткие слоги, и сам текст помогал держать ритм. В подобных записях рядом с высотой могли появляться знаки длительности. Поэтому эпитафия не просто говорит, какие слова произнести, она подсказывает, как слова должны двигаться во времени. Смысл песни почти обескураживает своей простотой. «Пока живешь, сияй, не отдавай себя печали, жизнь дана ненадолго, а время в конце потребует свое». Для могильного камня это не холодная формула, это обращение к живому, который остановился на дороге и прочел строки. Древние эпитафии часто разговаривали с прохожим, просили помнить, предупреждали, иногда даже спорили. Но здесь прохожий мог не только прочесть, он мог услышать мелодию в голове. И вот цена маленьких знаков становится огромной. Без них стела была бы еще одной трогательной надписью. С ними она превращается в редкий случай, когда античность не только рассказывает о музыке, а оставляет ее рабочий чертеж. Путь камня к нам начался с не очень торжественной сцены. Не мраморный зал, не раскопочный триумф, а пыльная османская Малая Азия возле Айдына, рядом с новой железной дорогой и древними траллами.
В 1883 году британский исследователь Уильям Митчелл Рэмзи зафиксировал стелу, которую местные работы и перемещения уже вытащили из спокойного погребального места. На таких находках редко висит табличка с полным маршрутом. Камень переходит от одних владельцев к другим, его ставят во двор, переносят, забывают, потом снова замечают. У этой стелы была почти бытовая биография. Частные руки, переезды, поврежденные основания. Для археолога это больно. Для песни это почти чудо, потому что главные строки и ноты не ушли вместе с обломком. Тут важно понять, почему надгробие оказалось упрямее книги. Папирус с музыкальной записью нуждался в сухом климате, аккуратном хранении и везении. Стелла нуждалась в меньшем. Ее можно было не понимать, можно было держать как старый камень, можно было пройти мимо. Но резец уже сделал свое, выдавил знаки в мраморе глубже, чем память семьи. Позже стела прошла европейский участок своей жизни и в 1966 году попала в собрание Национального музея Дании в Копенгагене. Там ее уже смотрят иначе. Не как камень с красивой античной печалью, а как предмет, который случайно вынес из древности целый звукоряд. Сегодня эта стела выглядит почти тихо. Теплый свет витрины, серый мрамор, неровный край, буквы, над которыми висят крошечные знаки. Но стоит музыканту переписать их в современную запись, и музей начинает вести себя странно. Предмет, который должен был обозначать конец жизни, вдруг производит начало звука. Конечно, мы не слышим античного певца один к одному. Темп, тембр, настрой инструмента, манера голоса требуют решений. Но основа не придумана позднее. Последовательность высот связана с конкретными слогами, а ритм держится в строении текста и нотных пометах. Поэтому эпитафию Сейкила можно исполнить честно, не превращая ее в фантазию про древность. И тут частная память становится намного шире частной. Сейкил, кем бы он ни был для Эфтерпы, не строил памятник для будущих музеев. Он ставил знак, чтобы имя и чувства не исчезли сразу после похорон. Но камень сохранил больше, чем он мог рассчитывать. Он донес способ, которым люди его мира соединяли слово, высоту и время. В этом и сила маленькой стелы. Она не огромная, не царская, не покрыта сценами побед. Ее сначала легко принять за обычное надгробие, а потом замечаешь знаки над строкой, и перед тобой уже не только смерть, а инструкция для дыхания. Среди 60 древних творений это одно из самых тихих, зато его можно услышать. Следующий след прошлого будет держаться уже не на мелодии, а на другом упрямом материале. После хорошего муссонного ливня в садах Сигирии происходит почти неприличная для древности вещь. Из каменных отверстий снова поднимаются тонкие струи воды. Без электричества, без насоса, без человека, который дергает рычаг где-то за кустами. Сначала кажется, что это музейный трюк, потому что вокруг все слишком красиво для простого водопровода. Красная скала торчит над зеленой равниной, по низким террасам ползет влажный блеск, а в каналах стоит мутная после дождя вода. Но трюк как раз в том, что никакого трюка нет. Сигирия в центре Шри-Ланки строилась не только вверх. Ее строили еще и вниз, под дорожки, под садовые прямоугольники, в скрытые каналы, где вода после ливня получает направление. Она собирается в бассейнах и цистернах, идет по подземным ходам, упирается в узкие выходы и делает то, что должна делать физика. Давит. Просто удержите эту картину. Над джунглями стоит дворец на скале, а внизу дождь сам включает фонтаны. Для поздней древности это не игрушка богача. Это знак, что здесь рассчитали уклон, напор и запас воды. И еще знак того, что человек, поднявший дворец почти на 200 метров над землей, боялся не только жажды. Имя этого человека было Кашьяпа. В рассказах о нем легко утонуть в семейном преступлении. Отец Дхатусена, брат Магалана, дворцовый переворот, бегство соперника. Средневековая хроника Махавамса передает эту историю резко, хотя отдельные детали историки читают осторожно. Но для Сигирии важнее другое. После захвата власти Кашьяпа жил так, будто возвращение брата было не вопросом фантазии, а вопросом времени. Старая столица Анурадхапура была слишком открытой и слишком полной чужой памяти. Скала среди равнины решала сразу несколько задач. Снизу ее видно издалека, значит власть не прячется. Наверх к ней ведут узкие пути, значит толпу и войско можно задержать. Между этими двумя смыслами, показом и страхом, и появился дворец.
Путь к вершине был рассчитан как медленное подчинение. Сначала вода и ров, потом сады с прямыми линиями, где человек идет будто по чужому чертежу, дальше валуны, проходы между камнями, террасы, ступени и, наконец, львиная лапа у входа, остаток огромного образа, через который поднимались выше. Это не просто украшение маршрута. Каждый участок задавал вопрос посетителю: ты гость, посол, слуга или враг? И чем выше человек поднимался, тем яснее понимал, что царь превратил собственный страх в архитектуру. Но страх сам по себе не заставит фонтан бить из камня. За этой сценой стояли люди, которым приходилось спорить не с врагами, а с дождем, глиной и уклоном. На вершине скалы вырубали бассейны и водосборные места, чтобы дворец переживал сухие дни. Внизу устраивали пруды, каналы и резервуары. Под дорожками прятали кирпичные каналы и глиняные трубы, чтобы вода двигалась там, где ее не видно. Механизм простой, и именно поэтому он так впечатляет. Если вода стоит выше выхода, ее собственный вес создает напор. Чем больше перепад и чем уже отверстие, тем увереннее струя. После сильного дождя система наполнялась. Лишняя вода шла по скрытым ходам, и фонтаны в нижних садах начинали работать без рук. Звучит легко, пока не вспомнишь место. Это неровная лаборатория. Это скала, жара, сезонные ливни и грунт, который то пересыхает, то расползается от влаги. Ошибка в уклоне превращает канал в лужу. Слишком широкий выход убивает струю. Засор в трубе делает царский сад обычной канавой. Поэтому Сигирия была еще и огромной мастерской. Каменотесы резали ступени, мастера обжигали кирпич, носильщики таскали корзины земли, кто-то проверял, куда уйдет вода после следующего ливня. Дворец на высоте держался не на одной воле царя. Его держали тысячи точных тяжелых действий, почти все невидимые глазу. И все же, самая прочная система Сигирии не могла удержать человека, ради которого ее построили. Когда Магалана вернулся с войском, Кашьяпа спустился со своей высоты на поле. Хроника говорит, что в бою его слон изменил направление, войско приняло это за отступление, и власть рассыпалась за несколько минут. Для скалы этого было достаточно. Дворец пережил своего хозяина. После Кашьяпы Сигирия уже не была тем же политическим жестом. Ее снова связали с монастырской жизнью, а царский маршрут начал превращаться в путь для других людей. Они шли мимо львиных лап, вдоль темной зеркальной стены, под остатками росписей. Полированная штукатурка когда-то блестела так сильно, что за ней закрепилось это название. Поздние посетители оставляли на стене короткие надписи и стихи, и в них слышно не войско, а удивление человека перед высотой и красотой. Вот что делает Сигирию такой цепкой. От царской тревоги остались не только легенды. Остались проходы, ступени, бассейны, ров, лапы каменного льва и трубы, которые после муссона еще могут поднять воду вверх. Мы смотрим на открытку, а внутри нее работает схема выживания. Запас, напор, контроль пути и демонстрация силы. Кашьяпа исчез, строители исчезли. Следующее древнее творение подождет своей очереди, потому что здесь дождь до сих пор нажимает на древний выключатель. В Шуштаре вода входила в город не как пейзаж, а как рабочая сила. Она шла по каналу, набирала скорость, падала с каменных уступов и только потом уходила дальше, уже успев провернуть тяжелые жернова. Странная картина. Жаркий Хузестан, белая пена внизу каньона, а над ней стены, арки и люди, которые ждут от реки не красоты, а муки для завтрашнего хлеба. Сегодня это звучит почти как метафора, но для древнего города было буквальным расчетом. Если поток пустить просто мимо домов, он унесет силу в никуда. Если заставить его пройти через перепад, узкое горло и мельничную камеру, вода начнет делать работу. Без пара, без угля, только тяжесть, скорость и камень. Шуштар стоит в юго-западном Иране, там, где жара быстро объясняет цену воды. Карун не был удобной домашней речкой, которую можно ласково обвести вокруг огорода. Его надо было делить, поднимать, усмирять, направлять. И вот здесь начинается наша 23 глава. Город не просто жил у реки, он встроил реку в собственное тело. Важно не спутать это с одной красивой плотиной. Шуштарская система работала как сеть. Один участок задерживал воду, другой перебрасывал ее в канал Гаргар, третий создавал падение, четвертый выпускал поток к мельницам и полям. Человек видел ручей, шум и мокрый камень. Инженер видел силу, разрезанную на удобные порции. Чтобы эта машина заработала, реку сначала приходилось разделить. У Шуштара часть Каруна уходила в искусственный канал Гаргар, а часть продолжала путь по главному руслу. Это не делалось одним взмахом каменной стены. Нужны были плотины, водосбросы, борта каналов и места, где лишнюю воду можно выпустить, пока она не начала ломать то, что должна кормить.
Самая важная деталь здесь почти незаметна. Сила появляется там, где есть разница высоты. Ровный поток течет и уходит, а поток, который заставили безопасно упасть, может ударить в колесо и повернуть жернов. Поэтому в Шуштаре вода шла не прямой дорогой, а через ступени, тоннели и узкие горла. Ее не столько останавливали, сколько учили падать в нужном месте. Внизу, возле мельничных площадок, это становилось понятным без чертежей. Струя входит в каменную камеру, бьет по колесу, колесо передает движение жерновам, зерно превращается в муку. Потом та же вода уходит дальше по отводу. Она уже поработала, но не исчезла. Ее можно вернуть в каналы, отправить на поля, пропустить ниже по системе. Так город получал не один источник силы, а распределенную водяную мастерскую. Где-то поток держали плотины, где-то его делили, где-то из него снимали работу. Для крестьянина это было расписание полива, для пекаря – мешки муки. Для власти – способ удержать землю плодородной в месте, где ошибка в воде быстро превращается в голод. Самый соблазнительный рассказ о Шуштаре начинается с войны. В III веке римский император Валериан попал в плен к сасанидскому царю Шапуру I, и поздняя традиция связывает строительство части системы с римскими пленными. Это яркая деталь, но на ней легко застрять. Даже если чужие мастера и рабочие действительно участвовали, главное здесь не легенда о пленниках, а имперская привычка превращать победу, налоги и труд в камень. Такую систему нельзя построить маленькой артелью после завтрака. Сначала надо понять поведение реки в жаркий сезон и в половодье. Потом перекрыть часть течения, не потеряв город. Привести камень. Выбрать высоту канала так, чтобы вода пошла сама, а не ждала бесконечных людей с ведрами. И после этого оставить проходы для ремонта и место, где ил можно вытащить, пока он не задушил всю машину. Скорее всего, запуск выглядел не как праздник, а как тревожная работа у воды. Временная перемычка держит напор. Мастера смотрят на швы в камне. Где-то внизу уже ревет белая пена. Открывают проход, и поток не спрашивает разрешения. Он бросается вниз, ищет слабое место, бьет в колесо, уходит в темный отвод. Если расчет верный, жернов начинает вращаться. Если нет, вода находит свою дорогу и забирает чужую. Вот почему каменные арки и плотины Шуштара были не украшением, это была дисциплина, навязанная реке. Мост-плотина банда Кейсар. Каналы и мельницы связывали дорогу, власть и хлеб в одну схему. Долговечность здесь стоила дорого – руками, налогами, надзором и постоянной готовностью чинить то, что выглядит вечным только издалека. Сегодня в Шуштаре легко ошибиться и увидеть только красивые руины. Охристые стены каньона, арки, шум воды, старые мельничные площадки. Турист делает снимок и идет дальше. Но стоит задержаться у края, и становится ясно – перед нами не один памятник, а сохранившаяся логика работы. Вода все еще показывает маршрут, для которого ее когда-то заставили повернуть. ЮНЕСКО внесла Шуштарскую гидравлическую систему в список всемирного наследия именно как комплекс. Это важно. Не как один знаменитый мост, не как один старый канал, а как связку плотин, водоводов, мостов, мельниц, тоннелей и русел, где каждая часть имела смысл только рядом с другой. Убери перепад, мельница станет каменной комнатой. Убери плотину, канал ослабеет. Забудь чистить проходы, ил тихо победит инженеров. И здесь появляется настоящая цена древней долговечности. Камень переживает строителей, но не переживает равнодушие. После сасанидских царей приходили другие власти, другие мастера, другие хозяева полей. Они чинили, перестраивали, иногда упрощали. Поэтому Шуштар дошел до нас не как замороженный день древности, а как система, которую долго держали в рабочем состоянии, пока мир вокруг менялся. Его сила в том, что он объясняет старую инженерию без формул. Возьми реку, раздели ее, подними там, где нужно, урони там, где это полезно. Дай воде провернуть камень и верни ее земле. А впереди будет другое упрямое сооружение, но Шуштар оставляет простой звук. Жернов крутится, потому что реке не дали пройти мимо. В темной витрине Британского музея стоит сосуд, который будто не договорился сам с собой, какого он цвета. Снаружи он холодный, зеленоватый, почти сдержанный. Но стоит пропустить свет сквозь стенки, и стекло вспыхивает красным, как будто внутри налили густое вино и зажгли лампу. Никакой электроники, никакого красителя, который включается по команде. Просто римское стекло, пережившее своих мастеров на много веков.
Это кубок Ликурга, позднеримская вещь IV века. На первый взгляд он кажется драгоценной безделицей для богатого дома. Но если подойти ближе, видно, что перед нами не гладкая чаша с рисунком, а почти невозможная клетка из стекла. Внешний слой вырезан так, что вокруг фигуры мифического царя Ликурга тянутся виноградные лозы. Они опутывают его, будто сама поверхность сосуда превращена в ловушку. И вот странность. Для древнего застолья такая вещь могла быть не просто дорогим сосудом, а маленьким спектаклем света. Гость видит зеленый кубок в руках хозяина, потом огонь оказывается за стеклом и цвет меняется на красный. В этот момент человек еще не знает про частицы золота и серебра. Он просто видит, как предмет ведет себя не по правилам. Чтобы такая странность вообще появилась, мастер начинал не с чудес, а с опасно обычной работы. Нужна была горячая стеклянная масса, печь, трубка, ровное дыхание и рука, которая не дергается. Заготовку выдували и доводили до толстых стенок, потому что потом лишнее стекло предстояло снимать. Не добавлять украшения сверху, не приклеивать лозы, именно снимать. Вот здесь кубок Ликурга становится почти нервным предметом. Резчик работал по внешнему слою колесиком, сверлом, абразивом, постепенно освобождая фигуры и стебли. Между стенкой и резным каркасом оставались тонкие перемычки. Они должны были держать все, но не бросаться в глаза. Один лишний нажим, один неверный угол, и вместо роскошного заказа на столе лежали бы осколки. Позднеримские мастерские умели делать стекло массово, но такой ажурный сосуд, диатрета, был другой лигой. Это не вещь, которую быстро повторяют после обеда. Тут важны расчет толщины, терпение и память пальцев. Мастер видел не только то, что уже вырезано, но и то, что еще спрятано внутри стекла. Ошибка проявлялась поздно, когда исправлять было почти нечего. Самый соблазнительный ход здесь сказать: римляне изобрели нанотехнологии. Звучит громко и слишком удобно. В стекле кубка Ликурга действительно нашли мельчайшие частицы золота и серебра, такие маленькие, что сегодня их описывают в масштабе нанометров. Но мастер IV века не смотрел в микроскоп и не считал атомы. Он работал с рецептом, опытом печи и дорогими добавками, которые могли вести себя капризно. Эффект называется дихроизм. Смысл простой, если не прятать его за умными словами. Когда свет падает на кубок снаружи и отражается к глазу, стекло кажется зеленоватым. Когда свет проходит сквозь толщу стекла, те самые частицы иначе взаимодействуют с лучом, и до глаза доходит красный оттенок. Не два слоя краски, не тайная лампа, один материал, который по-разному отвечает на разный путь света. И здесь риск был двойной. Надо было не только вырезать стеклянную клетку, не сломав ее, надо было еще получить правильную массу до резьбы. Слишком мало металла, слишком другой нагрев, чуть иная смесь, и спектакль цвета исчезает. Кубок перестает быть чудом и становится просто дорогой зеленой чашей, которую все равно страшно резать. Теперь снова вернемся к витрине. У Ликурга на кубке не спокойная поза героя, а момент наказания. Виноградные лозы стягивают тело, рядом разворачивается миф Диониса. Для римского зрителя это была история, которую можно было читать глазами, пока сосуд поворачивали в руках. А если внутри появлялся огонь или сильный свет, миф вдруг менял температуру. Зеленая резьба становилась красной глубиной. Мы не знаем имени заказчика и имени мастера. Не знаем, сколько заготовок испортили до удачной, но сам предмет честно показывает цену. В нем сошлись химия, которую тогда не называли химией, резьба, похожая на работу ювелира, и смелость делать последний проход резцом, когда от провала тебя отделяет тонкая стеклянная перемычка. Поэтому кубок Ликурга стоит защищать от слишком красивого мифа. Он не доказывает, что древние знали наши лабораторные термины. Он доказывает другое. Ремесленник мог дойти до эффекта, который мы объясняем только через современную науку. В темной музейной витрине это особенно заметно. Снаружи зеленый, внутри красный. Между ними человеческая рука, которая однажды не дрогнула. А дальше нас ждет другое древнее творение, где выживание зависело уже не от света, а от камня. В темной витрине он сначала не выглядит как чудо. Небольшой римский кубок, холодный зеленоватый блеск, резные лозы, фигурки людей – все почти спокойно. Но стоит пустить свет изнутри, и стекло вдруг краснеет, как густое вино у края чаши. Не меняется краска, не включается тайный механизм. Один и тот же предмет просто спорит со светом.
Это ликургова чаша, одна из самых странных роскошных вещей поздней Римской империи. Ее обычно относят к IV веку нашей эры, а сегодня она лежит в Британском музее. Название пришло от сцены на стенках кубка. Мифический царь Ликург запутан в виноградных лозах после столкновения с богом Дионисом. Для сосуда, связанного с пиром, выбор почти ехидный. Человек тянется к власти, а вокруг него растет виноград. Снаружи чаша кажется зеленой, на просвет она становится красной. И вот здесь легко сорваться в красивую сказку про древнюю магию. Но в этой главе ценнее другое. Как дорогая застольная вещь стала витриной имперской роскоши, стекольного риска и физики, которую мы объясняем только после лабораторного анализа. Удержите этот простой опыт. Свет снаружи, свет изнутри. И два разных кубка в одной руке. Теперь перенесем этот кубок туда, где он еще не музейная редкость, а опасный заказ. Позднеримская мастерская, печь, раскаленная масса стекла. Люди, которые работают быстро, потому что материал не ждет. Богатому хозяину нужна не просто чашка для вина. Ему нужен предмет, который за столом заставит гостей замолчать на лишнюю секунду. Основа у ликурговой чаши была стеклянной, но главное чудо сделал не один выдох стеклодува. Этот тип называют диатретом. Вокруг внутреннего сосуда остается ажурная внешняя сетка, будто кубок вырезали из стеклянной клетки. Резчик должен был убрать лишнее и не перерезать крошечные перемычки, которые держат фигуры и лозы. Одно неверное давление, один скол, и месяцы работы превращаются в дорогой мусор. Поэтому здесь роскошь измерялась не только золотом в доме владельца. Она сидела в пальцах мастера, в абразиве, в терпении, в праве испортить материал, который сам по себе стоил немало. Мы не знаем имени человека, который резал ликурга и виноградные побеги. Зато видим его страх перед последним движением. Чем тоньше становилась стеклянная клетка, тем ближе была победа, и тем легче было все потерять. Вещь для пира уже на этом этапе была проверкой нервов. Но самый странный фокус родился не на поверхности, он был заперт внутри самого стекла. Современные исследования показали, в массе ликурговой чаши есть мельчайшие частицы золота и серебра. Невидимые блестки – не украшения снаружи, а крошечные включения настолько малые, что сегодня мы спокойно говорим о наночастицах. Когда свет падает на кубок снаружи и отражается к глазу, эти частицы рассеивают его так, что стекло уходит в зеленоватый тон. Когда же свет проходит через чашу насквозь, та же смесь ведет себя иначе, и к зрителю приходит красный винный цвет. Никакого колдовства, просто материал, в котором рецепт, температура и примеси совпали почти невероятно удачно. Важно не приписывать римским мастерам учебник современной физики. Скорее всего, они работали через опыт, дорогие пробы и секреты мастерской. Но это не делает чашу менее умной, наоборот. В ней видно, как ремесло может попасть в точку раньше объяснения. Археометрия потом только догоняет эту точку. Смотрит состав, читает следы обработки и переводит эффект с языка вау на язык частиц, света и человеческой работы. Дальше у чаши начинается вторая жизнь, гораздо тише первой. Пиры исчезли, мастерские закрылись, имперская мода ушла, а тонкая стеклянная клетка почему-то дошла до нас. Ее путь до нового времени не собран по шагам без разрывов, и это честная часть истории. Известно главное. После частных собраний, включая собрание Ротшильдов, в 1958 году чашу приобрел Британский музей. И вот предмет, который, возможно, поднимали за столом ради восхищенных взглядов, теперь лежит под стеклом и сам смотрит на нас своим цветом. Зеленый в витрине, алый на просвет. Между этими двумя состояниями спрятана не сенсация про древние сверхтехнологии, а нормальная тяжелая цепочка. Добыть материалы, выдержать печь, получить странное стекло, вырезать клетку, не сломать ее и пронести через века. Ликургова чаша пережила тех, кто платил за нее, тех, кто резал ее, и тех, кто первым спорил о ее тайне. Сегодня она ценна не потому, что выглядит магической. Она ценна потому, что позволяет увидеть редкий момент, когда роскошь, химия и труд попали в один маленький сосуд. Свет просто выдал работу рук. А дальше будет другая древняя вещь, где вопрос останется тем же. Сколько труда может прятаться в том, что кажется украшением? С дороги это выглядит почти разочаровывающе. В перуанской пустыне на гребне холма тянется неровная каменная линия, будто кто-то начал стену и бросил работу.
13 башен стоят зубцами против неба. Между ними сухой ветер, серый камень и длинные утренние тени. И все. Никакой линзы, никакой стрелки, никакого циферблата. Но стоит отойти никуда хочется, а туда, где когда-то стоял древний наблюдатель, и картина щелкает. На рассвете солнце не просто поднимается над холмами. Оно касается края одной башни, потом через недели появляется в другом промежутке, потом уходит к следующему зубцу. Разрушенная стена вдруг становится шкалой года. Это Чанкильо, долина Касма-Сечин на северном побережье Перу. Комплексу около 2300 лет, то есть он старше инкских дорог и имперских храмов, которыми Перу обычно узнают с первого взгляда. Здесь нет привычной обсерватории с куполом, здесь горизонт сделали прибором. И важна странная деталь. Башни ничего не объясняют человеку, который смотрит с неправильного места. Он видит камни, может быть укрепления, может быть руины. Смысл открывается только с выбранной точки, где восходы и закаты солнца совпадают с краями и промежутками. Получается не просто календарь, получается календарь с доступом по месту. Теперь на минуту встанем на эту точку. Перед рассветом холм еще темный, башни выглядят одной черной пилой. Наблюдатель ждет не события, а совпадения. Сначала светлеет край неба, потом узкая дуга солнца вылезает там, где вчера она не была ровно так же. Секрет прост, но построить его трудно. Солнце в течение года встает не в одной и той же точке. Оно медленно ползет вдоль горизонта, от одного крайнего положения к другому и обратно. В Чанкильо этот ход разбили на каменные деления. Края башен и промежутки между ними работали как метки. По ним можно было понять, где находится год, почти как по длинной неподвижной шкале. С западной точки наблюдения читали восходы над башнями. С восточной стороны башни работали для закатов. Система не требовала стекла, бронзовых шестерен и тайных формул. Она требовала другого, очень точно выбранного места для глаза. Вот почему Чанкильо не стоит называть просто древней обсерваторией. Обсерватория звучит так, будто люди только смотрели на небо. Здесь они еще и заставили земной рельеф отвечать. Холм стал линейкой, башни стали рисками, а человек на площадке был живой стрелкой. Стоило ему сдвинуться, и точность исчезала. И вот здесь становится неуютно. Зачем строить каменный календарь, если каждый крестьянин и так видит, когда жарче, когда река мельче, когда пора готовить поле? Ответ в том, что на побережье Перу дата была не украшением знания, она была рычагом. Долина Касма-Сечин лежит в сухой земле, где жизнь держится за воду, пришедшую с гор. Поле не простит долгой путаницы. Канал надо чистить до нужного момента. Людей надо собрать не после праздника, а перед ним. Ритуал нужно назначить так, чтобы община увидела порядок, а не чей-то каприз. Календарь связывал урожай, работу и церемонию в один узел. Теперь представьте, кто имеет право стоять на правильной площадке и объявлять, что год дошел до нужной метки. Не обязательно закрывать небо от остальных, небо видно всем. Но точная дата появляется только там, где линия взгляда проходит через башни. Это очень тонкая форма власти. Ты не прячешь знания в сундук, ты строишь место, без которого знание расплывается. Рядом с башнями находились стены, проходы и крупный комплекс на холме. Все правила доступа не сохранились, но сама планировка подсказывает, движение людей здесь направляли. Календарь был не маленькой вещью у жреца в руке. Он был маршрутом, церемонией и проверкой того, кто имеет право сказать «сегодня». Снаружи все это кажется медленным и почти тихим, но за этой тишиной стоит тяжелая организация. Нужно было не просто сложить 13 куч камня. Надо было выбрать гребень, много раз проверить линию восходов, поставить отдельные башни с проходами и лестницами, подтянуть камень, воду и еду для людей, которые работали на сухом холме. Это не телескопная астрономия, это астрономия лопат, спин и приказов. Один ошибочный просвет, одна башня чуть не там, одна площадка на неверном расстоянии, и вся шкала начинает врать. Значит, кто-то умел держать в голове не только небо, но и бригады, припасы, очередность работ. А потом наступал рассвет. На площадке стоит маленькая фигура, перед ней темная зубчатая линия. Солнце поднимается из-за холмов и ложится точно к краю камня. В этот момент башня не похожа на руину, она похожа на ответ. Не шумный, не мистический, а очень практичный. Год дошел сюда.
Прошли века. Имена строителей исчезли, их правила не прочитать на табличках, потому что таких табличек здесь не осталось. Но если встать в нужной точке, механизм еще работает глазами. Дату нельзя было положить в карман. В Чанкилью ее поставили на холм, и она пережила тех, кто ее охранял. Дальше нас ждет другое древнее творение, где сила тоже спрятана не в размере, а в точке зрения. Иногда лучший хранитель древности не заботливый потомок, а человек с железным инструментом. Грабители пришли к Алтайскому кургану за золотом, разобрали камни, нашли слабое место, проломили путь в бревенчатую камеру и унесли то, что казалось самым ценным. Для могилы это было бедствие, для нас, как ни странно, спасение. Через оставленную рану внутрь пошла вода, потом ударил мороз, и курган превратился в морозильник на 2500 лет. Снаружи это был невысокий каменный холм среди Алтая, под снегом и ветром. Внутри лежали шерсть, кожа, дерево, войлок, упряжь, вещи, которые обычно исчезают первыми. Органика не любит время. Ее едят бактерии, насекомые, сырость, воздух и обычные перепады температуры. Через несколько поколений от ткани часто не остается ничего, кроме пятна в земле. Но здесь чужая ошибка сработала против распада. Когда археологи добрались до пазырыкских курганов, они увидели не сухую пустоту, а ледяную ловушку. И в этой ловушке лежал ковер, который сегодня часто называют древнейшим сохранившимся ворсовым ковром. Не золото стало главным призом разграбленной могилы. Главным призом оказалась вещь, которую воры почти наверняка не сочли достойной долгого внимания. У Пазырыка все начинается с тяжелой работы, а не с музейной витрины. В конце 40-х годов прошлого века экспедиция Сергея Руденко вскрывала 5-й курган в Горном Алтае. Камни снимали слой за слоем. Под ними проступали бревна погребальной камеры. Темные, мокрые, словно их положили не в землю, а в холодный погреб. Потом стало ясно, почему вещи не сгнили. Между бревнами и вокруг предметов держался лед. Не красивая корка сверху, а плотная ледяная масса, которая заполняла пространство и не давала могиле жить обычной жизнью Земли. Механизм простой и странный. Древнее ограбление нарушило защиту камеры. В щели пошла талая вода и дождь. В обычном месте это ускорило бы гибель ткани. Но Алтай дал другой ответ. Вода замерзала, каменная насыпь удерживала холод, новые порции влаги добавляли лед. Так возникла устойчивая мерзлая линза. Она сдавливала вещи, но отнимала у микробов тепло, воздух и время. Поэтому рядом могли сохраниться не только шерстяные нити, но и кожа, деревянные детали, войлок, части конской упряжи. Археология мерзлоты вообще неловкая на ощупь. Ты ищешь прошлое, а вытаскиваешь из земли мокрые, хрупкие предметы, которым нельзя снова дать высохнуть как попало. Когда ковер вывели из льда, он оказался не серой тряпкой без лица. На нем держался красно-охристый тон, каймы, ряды оленей, всадники на лошадях, строгий порядок маленьких фигур. Для вещи, пролежавшей под курганом 2500 лет, это почти неприличная сохранность. И тут важно понять одну вещь. Ворсовый ковер не рисуют поверх ткани, как узор на занавеске. Его строят. Есть основа из нитей, есть поперечные ряды, а в них мастерица или мастер завязывает крошечные пучки шерсти. Потом ворс подрезают, и рисунок получается из тысяч плотных узелков. Это медленная работа. Она требует шерсти, красителей, терпения, навыка и заказчика, который может оплатить такую роскошь. Поэтому пазырыкский ковер рассказывает не только о вкусе. Он показывает общество, где престиж был ощутимым предметом. Его можно было постелить, свернуть, увезти, положить в могилу. Откуда точно пришла эта вещь, спорят до сих пор. В ней видят связи степи с южными ремесленными мирами, с дорогами, по которым ходили кони, товары и орнаменты. Алтайская знать не жила на краю пустоты. Она была включена в большой обмен, где хорошая упряжь, тонкая ткань и редкий ковер говорили о власти громче длинных объяснений. Но у такого престижа была тяжелая цена. Погребение знатного кочевника не делалось тихо и дешево. Нужно было рубить и вести бревна, складывать каменную насыпь, готовить вещи, выбирать животных, украшать упряжь, тратить рабочие руки живых ради покоя мертвого. Лошадей хоронили рядом не как случайное имущество. В этом мире конь был транспортом, богатством, оружием движения и знаком ранга. Отдать его в могилу значило вынуть ценность из жизни племени. И все это строили не для нас. Курган должен был закрыть человека вместе с его статусом.
Но затем пришли грабители. Металл и драгоценности они искали первыми, а менее очевидные сокровища оставили в сырости и беспорядке. Их пролом стал входом для воды, вода стала льдом, лед стал архивом. Теперь в холодном свете Эрмитажа ковер выглядит почти спокойным, будто его бережно передали через века. На самом деле цепочка была грубее. Похоронили, вскрыли, намочили, заморозили, нашли. Вот почему эта вещь так цепляет. Она пережила своих мастеров не благодаря уважению, а благодаря повреждению. Иногда древность спасает не чья-то забота, иногда ее спасает чужая ошибка. А следующая история покажет другой способ пережить тех, кто когда-то считал свою работу законченной. У этой башни есть странная черта. Она слишком старая для своей работы. Руины обычно смотрят назад, а здесь, на краю Атлантики, камень все еще смотрит в море. В темную погоду у Ла-Коруньи корабль видит над черной водой белую вертикаль и свет, который предупреждает: берег рядом, скалы рядом, ошибаться поздно. Самое удивительное не в том, что башня дожила до нас. Таких чудес хватает. Удивительно, что она не ушла на пенсию. Ее построили для кораблей Римской империи примерно на рубеже I и II веков нашей эры, когда этот берег связывали с Бригантием, и смысл был очень простой – сделать опасный мыс видимым. Римские моряки не летали по океану наугад, как точка на карте. Они держались береговых линий, искали знакомые мысы, входы в бухты, огни на высоте. Атлантика у Галисии могла за день сменить вид с дороги на ловушку. Туман, ветер, пена, гранитные зубья под водой. И вот маленькая вещь, свет наверху, меняла цену пути. Без него корабль узнавал берег, когда уже слышал прибой. В нашем длинном маршруте это 28-я остановка, и башня Геркулеса важна именно этим парадоксом. Снаружи она выглядит строго и почти поздно, как сооружение XVIII века, но внутри этой белой оболочки держится римское каменное ядро. Не сувенир, несущая память, которая до сих пор работает. Если мысленно снять с башни ее позднюю кожу, история станет грубее и понятнее. Перед нами не ажурная башенка для красивого вида, а тяжелая машина из гранита. Римляне поставили ее на скальном мысу так, чтобы высота самой земли работала вместе с высотой стен. Чем выше свет, тем раньше его замечает человек на палубе. Судя по остаткам, древний маяк был квадратным и многоярусным. Внутри шли массивные стены и камеры. Снаружи, вероятно, поднимался путь или настил, по которому можно было таскать топливо наверх. Это важная деталь. Маячный огонь не горит сам. Его кормят топливом, человеческими ногами и расписанием. Как именно выглядел верхний огонь, мы не знаем до последней детали. Открытое пламя, лампы, защита от ветра, вариантов могло быть несколько. Но принцип ясен. Свет надо было поднять, удержать и постоянно кормить. На камне рядом с башней сохранилась латинская надпись с именем Гая Севия Лупа, архитектора из Аэминия в Лузитании. Она не рассказывает нам весь проект, но дает редкое ощущение руки, которая отвечала за стройку. Не легендарный Геркулес, не безымянное чудо, а специалист, которому надо было заставить камень, ветер и огонь работать вместе. Гранитная кладка помогла башне прожить долго. Крупные блоки держали вес, известковый раствор закрывал швы, а толстое ядро не зависело от одной красивой стены. Соль все равно точила поверхность, штормы били в мыс. Но башня была сделана не как декорация на площади, а как упрямый береговой прибор. Но выжить 2000 лет для маяка означает не стоять неподвижно. Это почти обратное. Башню чинили, приспосабливали, использовали как знак власти, как наблюдательный пункт, как полезную высоту над неспокойным городом. Что-то осыпалось, что-то разбирали. Первоначальный наружный ход исчез, а вместе с ним ушел и тот римский силуэт, который увидел бы моряк древности. К XVIII веку выбор стал неприятным. Можно было оставить древность красиво разрушаться. Можно было разобрать опасные части и построить новый маяк рядом. А можно было сделать то, что всегда злит любителей чистых эпох. Вмешаться, закрыть старое новым и продлить службу. Военный инженер Эустакио Джанини выбрал рабочий путь. Башню обложили новой гранитной оболочкой, придали ей строгий неоклассический вид, устроили лестницы и верх для современного на тот момент
момент света. Диагональные линии на фасаде напоминают о древнем подъеме, которого уже нет. Это не маскарад под Рим, скорее честная заплата, сделанная с расчетом на долгую службу. И здесь меняется взгляд на памятник. Римская часть не обязана быть полностью видимой, чтобы быть настоящей. Она несет нагрузку внутри, как старый костяк под новой одеждой. 18 век не стер башню. Он сделал то, без чего соль и ветер могли бы закончить ее историю намного раньше. Сегодня к башне можно подойти как к красивой достопримечательности, и в этом есть ловушка. Камера любит белые плоскости, зеленую траву, серый океан, спокойную симметрию. Но для моряка важнее другое. Свет повторяется, отметка стоит на карте, мыс не притворяется пустотой. Современный фонарь уже не требует, чтобы кто-то всю ночь кормил пламя. Его обслуживают иначе. Оптика, электричество, проверки, доступ, ремонт после влажных зим. Но смысл остался почти тем же. На опасной кромке земли должен быть понятный знак, который переживет плохую видимость и человеческую усталость. Поэтому башня Геркулеса так отличается от многих древних построек. Мы обычно приходим к ним после конца их работы. Амфитеатр больше не собирает свой прежний шум, акведук часто уже не ведет воду, храм давно не живет прежним обрядом. А здесь древний проект не закрыт. Он просто сменил оболочку, лестницы, топливо и людей на вахте. В этом и цена видимого ориентира. Чтобы башня оставалась башней, город должен был снова и снова платить за камень, мастеров, смотрителей, линзы, безопасность. Не один героический момент, а длинная цепочка скучных решений спасла римское ядро. Ночью над Ла-Коруньей это особенно ясно. Белая башня стоит над черной водой не ради фотографии. Она все еще предупреждает. Перед следующей древней постройкой стоит запомнить это различие. Это не руина, это вахта. В полутемной витрине Британского музея этот кубок сперва ведет себя почти скромно. Зеленоватое стекло, тонкая наружная сетка, фигуры, будто отделенные от стенки на волос. Но стоит пустить свет не снаружи, а через чашу, и зеленый вдруг проваливается в винно-красный. Ни отблеск, ни краска. Внутри как будто уже налито темное вино, хотя сосуд пуст. Эта вещь называется ликургова чаша. Ее сделали в римском мире поздней античности, вероятнее всего в IV веке нашей эры. На ней мифический царь Ликург запутан в виноградных лозах, рядом движутся спутники Диониса. Но сюжет здесь почти уступает место самой ткани стекла, потому что перед нами не просто кубок для богатого стола. Это диатрет, сосуд-клетка, где мастер вырезал лишнее так, чтобы вокруг чаши осталась отдельная кружевная оболочка. И вот главный вопрос. Что должно было пойти именно так в мастерской, где плавили песок, соли и дорогие примеси, чтобы через многие века предмет менял цвет от направления света? Не древняя магия, но и необычная удача. Скорее редкое совпадение ремесла, химии и терпения, настолько рискованное, что каждый неверный скол мог превратить роскошь в горсть зеленых осколков. На столе мастерской этот кубок еще не был чудом. Он был тяжелой заготовкой с лишней толщиной, почти грубым запасом стекла. Мастер не приставлял к нему готовую сетку. Он должен был вытащить сетку из самого сосуда, снимая все, что мешало ей появиться. Снаружи оставались фигуры, лозы и тонкие перемычки, а внутри должна была уцелеть гладкая чаша. Такой диатрет не про быстрый жест стеклодува. Это работа резчика, который часами подводит абразив к поверхности и знает, что обратно стекло уже не вернешь. Скол пошел дальше, чем нужно, и месяцы работы заканчиваются сухим звоном. У ликурговой чаши особенно трудная задача. Здесь не простая геометрическая решетка, а рельефная сцена с людьми, лозами и движением. Фигуры как будто стоят перед сосудом, хотя они оставлены из той же массы стекла. Теперь добавьте к этому цену материала. Хорошее стекло в позднеримском мире уже само по себе не было дешевым пустяком, а такая резьба требовала мастера высшего класса и заказчика, который мог платить за риск. Поэтому чашу лучше видеть не как фокус для гостей, а как вещь, где богатство спрятано в каждой снятой крупинке. Чем больше мастер убирал, тем дороже становилось то, что оставалось. А потом вступает в дело свет. Спереди он скользит по поверхности, возвращается к глазу, и стекло кажется оливково-зеленым. Если же источник оказывается за сосудом, свет проходит через тонкие стенки, и чаша вспыхивает красным. Этот эффект называют дихроизмом. Один и тот же материал показывает разные цвета при разном пути света.
Современные исследования нашли в стекле микроскопические частицы золота и серебра. Они настолько малы, что для римского мастера это не были отдельные крупинки, которые можно увидеть и положить по одной. Но именно такие частицы меняют поведение света. Одни лучи рассеиваются и возвращаются к зрителю зеленоватым сиянием, другие проходят через стекло и дают глубокий красный тон. И здесь легко увлечься словами про древние нанотехнологии. Лучше осторожнее. Мастер мог знать рецепт, мог замечать, что определенная смесь дает необычный оттенок, но он не видел мира на уровне этих частиц. Его знание было другим. Печь, температура, цвет расплава, опыт предыдущей удачи. Поэтому ликургова чаша так ценна. В ней научное объяснение не отменяет загадку мастерской. Оно просто показывает, насколько тонкой могла быть случайность, если ее удерживали руки хорошего ремесленника. Самое тихое в этой истории то, что чаша вообще дошла до нас. Стекло не любит века. Его роняют, переплавляют, закапывают, вынимают из моды. Диатрету еще труднее. У него есть наружная клетка, тонкие мостики и выступающие фигуры. То, что кажется воздушным украшением, в жизни было набором слабых мест. Поэтому в музейной витрине ликургова чаша выглядит почти неправдоподобно целой. Британский музей показывает ее как редчайший позднеримский сосуд, но рядом с ней хочется думать не только о коллекции. Хочется думать о мастерской, где человек, может быть, уже видел красноватый огонь в расплаве и все равно должен был потом поставить инструмент к остывшему стеклу. Цвет был чудом химии, форма – испытанием руки. Именно поэтому такую вещь почти невозможно было сделать массовой. Нужно было редкое стекло с правильными примесями, печь, которая не испортит цвет, резчик, который не сорвется на последней перемычке, и заказчик, готовый оплатить не только кубок, но и все неудачи до него. Вот цена роскоши, которую не видно в первом взгляде. Без подсветки она зеленая, на просвет – красная, а между этими двумя цветами лежат месяцы работы и одно очень хрупкое римское решение. Дальше нас ждет другой древний предмет, который тоже пережил своих мастеров не потому, что был вечным, а потому, что ему невероятно повезло. Огонь обычно забирает книгу первым. Край темнеет, лист скручивается, буквы исчезают быстрее, чем человек успевает что-то спасти. Но у дороги на Салоники сработала обратная логика. Погребальный костер превратил свиток в черный ломкий уголь, и именно это не дало влаге и бактериям доесть его за следующие века. В 1962 году на некрополе Дервени археологи работали не с библиотекой и не с домом песца. Перед ними была земля могил. Пепел, камни перекрытий, бронзовый сосуд, следы кремации. Здесь человек не приходил читать, здесь провожали умершего. И вдруг среди обычных погребальных остатков находят то, что легче всего принять за кусочек сажи. Темные, хрупкие фрагменты. Они не блестят, не похожи на клад, не обещают сенсации с первого взгляда. Но на них держались строки по-гречески. Вот почему дервенийский папирус так цепляет. Он выжил не потому, что его заперли в сухом архиве. Его спас момент, который должен был быть концом. В 30 главе нашего списка древнее творение встречает своего главного врага, и этот враг случайно становится хранителем. Чтобы понять эту находку, задержимся не у книги, а у похорон. В Македонии поздней классической эпохи знатного человека могли кремировать. Тело сжигали, обгоревшие кости собирали в сосуд, рядом клали вещи, которые говорили о статусе и обряде, бронзу, винные сосуды, оружие, украшения. Могила была не пустой ямой, а собранной сценой прощания. Папирус мог оказаться у костра по разным причинам. Возможно, он принадлежал умершему. Возможно, его использовали в ритуале. Здесь честнее оставить небольшую щель для сомнения, потому что археология не всегда дает нам расписку с подписью. Но след ясен. Свиток попал в зону жара. И вот физика делает странный подарок. Обычный папирус – это растительное волокно. Стебли резали на полосы, клали слоями крест-накрест, прессовали и сушили. В сырой земле такая вещь почти не имеет шанса. Ее разберут грибы, бактерии, насекомые, сама вода. Если огня слишком много и воздуха достаточно, лист превращается в пепел. Но при другом режиме жар выгоняет из волокон летучие вещества и оставляет углеродный каркас. Получается не спасенная книга в привычном смысле. Получается черная, хрупкая оболочка текста. Она ломается от касания, зато уже хуже гниет. Поэтому костер не прочитал свиток за нас. Он просто остановил его распад на полпути.
Потом начинается другая трудность. Даже если папирус уцелел, это не книга с переплетом, которую можно раскрыть на нужной странице. Античный свиток читали иначе. Узкая лента лежала свернутой, а текст шел колонками. Человек освобождал небольшой участок, читал строки, потом перематывал дальше. Руки двигались не как при перелистывании, а как при работе с длинной лентой. На дервинийском папирусе оказалась не хозяйственная запись и не список жертвенных животных. Это текст человека, который разбирает древнюю религиозную поэму, связанную с орфической традицией. Он не просто переписывает священные строки. Он спорит с ними, объясняет слова, вытаскивает из имен богов устройства мира, природы, разума. Вот здесь находка становится особенно современной по ощущению. Перед нами ранний пример комментария. Автор берет почитаемый текст и говорит, что его надо читать глубже, не по поверхности. Миф для него не отменяет рассуждения. Наоборот, миф становится материалом для философии. Так мы видим людей на границе классической Греции и Македонии не музейными силуэтами. У них были похороны с бронзой и вином, обряды, страх перед смертью, желание правильно проводить человека. И рядом с этим была привычка разбирать смысл почти до косточки. Черные фрагменты из могилы показывают не только, что они читали, они показывают, как напряженно они читали. Но вернуть такой голос оказалось медленнее, чем его сжечь. Обугленный папирус нельзя просто взять щипцами и развернуть из любопытства. Один неверный нажим, и буква становится пылью. Поэтому реставрационная история Дервени похожа не на громкое открытие, а на работу с черными крошками под стеклом. Фрагменты раскладывали, укрепляли, фотографировали, сравнивали края. У папируса есть своя геометрия, направление волокон, ширина полос, расстояние между колонками, привычки писца. Черные чернила на черном материале почти не хотят отделяться взглядом. Помогает боковой свет, специальные снимки, терпение людей, которые готовы часами решать, где заканчивается трещина и начинается буква. Смысл возвращается не рывком, а маленькими совпадениями. Вот две линии волокон сходятся. Вот остаток греческой буквы продолжает соседний обрывок. Вот пробел оказывается не пустотой, а местом утраченной колонки. Так из материала, похожего на пепел, собирает философский текст. Сегодня дервенийский папирус хранится в археологическом музее Салоник и включен в реестр «Память мира ЮНЕСКО». Но сильнее всего работает не статус, сильнее работает сама витрина, темные фрагменты, лежащие спокойно, как доказательство неправильной победы огня. Если бы костер был чуть ярче или земля чуть влажнее, мы бы знали на одну древнюю мысль меньше. Следующий, переживший своих строителей предмет, тоже выглядит молчаливым, только молчит он совсем по другой причине. Самый тревожный момент в этой истории спрятан не у входа и не у выхода. Он где-то в середине горы, где две бригады идут навстречу друг другу и слышат только камень. С одной стороны глухо стучит кирка, с другой отвечает такой же стук, но никто не знает, правда ли он рядом или эта гора играет звуком. Ошибка здесь не выглядит драмой, просто проход упрется в молчаливую известняковую стену. А за этой стеной окажутся месяцы работы, корзины щебня, копоть ламп и город, которому все еще нужна вода. Это Самос, 6 век до нашей эры. Не открытка синим морем, а город, который боится очень земной вещи. Если враг перекроет источник, стены уже не спасут. Воду можно запасать, можно таскать в кувшинах, можно ждать дождя. Но большой город живет не героизмом, а постоянной струей в желобе. Поэтому появляется почти безумная задача – провести воду под горой так, чтобы снаружи враг не видел легкой цели. В нашей 31 главе строители не пытаются победить природу красивым жестом, они пытаются не промахнуться. Тоннель Эвпалина прославился именно этим. Его копали с двух сторон, через известняк, без компаса в современном смысле и без права сказать, что немного ушли не туда. И чем дольше смотришь на эти темные стены, тем меньше это похоже на легенду о чудесной точности. Это похоже на расследование, где каждый изгиб оставил след страха и расчета. Чтобы понять, зачем вообще лезть внутрь горы, надо увидеть Самос не как курорт, а как крепкий портовый организм. Дома поднимаются на склоне, гавань кормит торговлю. Власть Поликрата держится на кораблях и страхе соседей. Но вода приходит извне. Источник Агиадос, по сути, удобная точка для мирного дня и слишком удобная точка для врага. Достаточно испортить канал, поставить стражу у родника, засыпать открытый желоб, и город начнет слабеть без большого штурма. Обычный водопровод было бы проще вести по поверхности. Выкопал канаву, закрыл плитами, дал воде уклон, и дело пошло. Только такой путь видно. Он просит, чтобы его нашли. Самосцам нужен ход, который не спорит с осадой, а прячется от нее.
Сначала вода должна добраться от источника к северному склону горы, потом пройти внутри, а уже в городе выйти туда, где ее можно распределять дальше. С этой работой связывают имя Эвпалина из Мегары. О нем почти ничего не известно как о человеке, и это даже честно для такой истории. Главный герой здесь не биография, а способ думать. Если копать тоннель только с одной стороны, риск меньше, но годы уходят в темноту. Если копать с двух сторон, время сокращается, зато появляется новый кошмар. Две прямые линии под землей должны встретиться. На поверхности можно поставить вехи, промерить расстояние, смотреть по направлению. Внутри остается узкий лоб забоя, лампа, веревка, отметки на стене и доверие к расчету, который нельзя быстро проверить. И вот здесь древняя геометрия становится не школьной задачей, а страховкой от провала. Линию будущего тоннеля задавали сверху, через склон. По гребню и у подножия можно было ставить вехи, держать створ, мерить отрезки, обходить неровности так, чтобы направление снова возвращалось к нужной оси. Это не волшебство, это терпеливая работа людей, которые знают. Одна маленькая ошибка угла под землей превращается в несколько метров промаха. Когда направление переносили к входам, каждая бригада получала свой кусок невидимой прямой. Каменотесы расширяли не зал, а тесный коридор, где плечи почти помнят ширину инструмента. Камень выносили корзинами, воздух портился от ламп. По стенам сегодня можно читать, где ход уверенно шел вперед, а где строители будто начали спорить с собственным чертежом. Самое интересное спрятано в этих поворотах. Возле зоны встречи тоннель не идет с тупым упрямством прямо. Там есть углы, которые похожи на поисковый маневр. Смысл прост и очень взрослый. Если две галереи случайно идут параллельно, они могут пройти мимо и никогда не пересечься. Но если одну линию повернуть, а другую подвести иначе, шанс поймать встречный ход резко растет. Это не признание паники, а управление допустимой ошибкой. Представьте, как меняется звук. Сначала кирка отвечает только эхом, потом камень начинает отдавать чужой ритм. Люди останавливаются, слушают, снова бьют. Еще несколько ударов, и стена становится не препятствием, а тонкой перегородкой между двумя расчетами. В такой секунде инженерия перестает быть чертой на доске. Она либо сходится, либо нет. Но встреча ходов еще не означает, что город получил воду. Тоннель был рабочим коридором, а настоящий водный путь прятался ниже. В полу вырубали узкую канаву, местами уходившую глубоко вниз, и в ней укладывали глиняные трубы. Так можно было держать нужный уклон для воды, даже если главный проход шел удобнее для людей и инструмента. Это важная деталь. Древний водопровод не обязан быть красивой ровной линией. Он обязан не застопорить поток. Вода любит мелкую ошибку еще меньше, чем каменотес. Слишком круто, и поток размоет слабые места. Слишком полово, и грязь начнет садиться в трубе. Поэтому под Самосом получилась не просто дырка в горе, а двойная система. Верхний путь для работы и обслуживания, нижний желоб для тихого движения воды. Снаружи врагу трудно понять, где проходит жизнь города. Внутри каждый локоть камня напоминает, сколько раз строители проверяли себя. Сегодня этот тоннель впечатляет не тем, что древние якобы все делали безошибочно. Наоборот, он силен тем, что показывает их осторожность. Они знали, что могут ошибиться, и заранее строили маршрут так, чтобы ошибка не убила проект. Поэтому темный ход на Самосе до сих пор читается как инженерное расследование. Вот линия, вот поправка, вот вода, ради которой все затевалось. И если выйти из него обратно к свету Эгейского моря, ощущение странное. Гора стоит спокойно, город давно изменился, строителей нет. А их расчет все еще можно потрогать рукой. Следующая древняя вещь напомнит об этом иначе. Иногда переживает не самая большая постройка, а самая упрямая идея внутри нее. Сверху это выглядит почти нелепо. Ровная линия круглых дыр в пустыне. Ни стен, ни башен, ни канала с блестящей водой. Просто отверстия в сухой земле, одно за другим, пока глаз не теряет их в пыльном мареве. Если бросить туда камешек, он не обязательно сразу стукнет о дно. Иногда звук теряется глубоко, и только прохлада подсказывает, что внизу есть пустота. Но каждая такая дыра была входом в систему, где ошибка уклона могла оставить без воды целый поселок. Чуть больше наклон, и поток размывает ход. Чуть меньше, и вода не доходит до полей. И вот это уже не древняя экзотика, а очень практичный страх. Рядом с Ганабадом, в сухом Хорасане, люди когда-то решили странную задачу.
как провести воду через жару так, чтобы солнце ее не украло. На поверхности обычный канал был бы слишком уязвим. Его заносит пылью, вода испаряется, русло легко сломать или перекрыть. Поэтому воду спрятали. Канат Касаба у Ганабада уходит корнями в очень древнее время. Его старейшие участки часто связываются Хеменидской эпохой, хотя точную дату для подземных ходов поймать трудно. Важно другое. Это сооружение держалось не на одной красивой идее, а на повседневной точности. Пустыня не прощала приблизительности. Чтобы понять канат, не надо начинать с города. Начинать надо выше, у подножия гор, где вода прячется в водоносном слое. Там копали материнский колодец. Он доходил до мокрой глубины, а от него в сторону поселка тянули подземный тоннель с едва заметным уклоном. Не трубу под давлением, не акведук на арках. Просто точный ход в земле, где вода сама ползла вниз по силе тяжести. У Ганабада такие глубины могли уходить на сотни метров, и это сразу меняет ощущение. Человек, который спускался туда, не был романтическим строителем из легенды. Это был Муканни, специалист по канатам, с веревкой, лампой и опытом, который стоил жизни. Вертикальные шахты над тоннелем были не колодцами для соседей. Через них вытаскивали грунт, пускали воздух, спускали людей на ремонт и чистку. Сверху эти шахты выглядели как пунктир, но под землей они соединяли одну длинную линию работы. Рабочие сверяли направление не видом горизонта, а глубиной шахт и ровным падением дна. Каждый метр надо было держать на правильной высоте. Слишком глубоко – дороже и опаснее копать. Слишком мелко – не поймаешь воду. Слишком круто – разрушишь русло, которое сам же спасал. Ошибку нельзя было закрыть красивой облицовкой. Ее замечали позже. Воды меньше, стенка осыпалась, наверх идет корзина с мокрой глиной. Но самое удивительное начинается после строительства. Канат нельзя просто выкопать и забыть, как каменную стену. Вода несла песок, потолок мог осыпаться, корни искали влажное место, и вниз снова спускались люди. Они работали в прохладе, которая сначала кажется спасением, а потом давит темнотой. Где-то впереди шуршит вода по каменному руслу, сверху по шахте падает тонкая полоска света, а рядом лежит свежий обвал. Вот здесь становится неуютно. В узком ходе нельзя быстро отступить, и корзина с илом поднимается наверх мучительно медленно. Плохой воздух не предупреждает громко, он просто делает голову тяжелой. Если проход забьет илом, фермер наверху заметит это не сразу, как драму. Просто очередной полив будет слабее. Потом не откроется арык для сада. Потом спор о воде станет громче, потому что в таких местах вода была не добрым пожеланием, а расписанием. Доли каната делили по правам и времени. У кого-то была ночь, у кого-то утро, у кого-то короткий промежуток, за который надо успеть направить поток на поле. За порядком следил водораспределитель, Мираб. Он превращал невидимую воду в очередь, меру и дисциплину. Снаружи это могло выглядеть почти скучно. Человек ждет своей минуты у канавки. Но за этой минутой стояли тоннель, шахты и риск тех, кто чистил ход под пустыней. Теперь понятно, почему этот водопровод спрятали под землю. Не из любви к тайнам. На поверхности Хорасан слишком сухой и жесткий. Солнце забирает воду, ветер приносит пыль, открытое русло стареет быстрее людей. Под землей канал терял меньше, оставался прохладным и шел самотеком, без насоса и большого шума. Когда вода выходила наружу, она была уже рядом с садами и полями, а не далеко в раскаленной пустыне. В этом была его сила, но и ловушка. Такая система жива только пока ее обслуживают. Империи меняли границы, правители чеканили новые монеты, дороги уходили в сторону, а линия шахт возле Ганабада все еще требовала простого вопроса: кто сегодня спустится вниз? Канат Касабы теперь вспоминают среди персидских канатов, признанных ЮНЕСКО, но его настоящая ценность не в табличке. Она в том, что древняя инженерия здесь видна через обычный труд, через грязь в корзине, через очередь на полив, через страх перед глухим хрустом грунта. С поверхности это по-прежнему ряд дыр в земле. Внизу вода, которая пережила тех, кто впервые рассчитал ее путь. А дальше нас ждет другое древнее решение, где выживание тоже зависело не от силы, а от точности. Иногда древность открывается не в экспедиции, а в самом неудобном месте, под полом нового дома. На Мальте, в городке Паола, рабочие в начале 20 века рубили известняк для стройки. Камень был привычный, светлый, мягкий на удар. Такой здесь шел на стены, лестницы и подвалы. И вдруг инструмент провалился. Не в обычную яму, не в погреб, а в пустоту, откуда потянуло прохладным воздухом.
Сначала это не выглядело как открытие масштаба Европы. Для строителя дырка в полу означает задержку, лишние расходы и чужие вопросы. Дом нужно было закончить, а под ним почему-то шла темная камера. Но когда пролом расширили, стало ясно, стенки не обрушились случайно, их вырезали. Камень был выбран руками, проходы уходили дальше, а под новым кварталом скрывался подземный мир, которому было больше 5000 лет. Вот в чем странность Халса-Флиени. Его нашли не потому, что кто-то искал древний храм. Его почти задели как бытовую помеху. И только потом эта рабочая дыра превратилась во вход в одно из древнейших подземных сооружений Европы. На поверхности стояли известняковые дома, а ниже лежала архитектура, которая старше многих привычных символов древности, включая египетские пирамиды. Чтобы понять, что увидели первые исследователи, важно забыть образ пещеры. Пещеру находят, Халса-Флиени делали. Неолитические мастера брали мягкий мальтийский известняк и убирали из него все лишнее, слой за слоем. У них не было железных резцов, кранов и чертежей в нашем смысле. Зато были каменные орудия, опыт работы с породой и терпение, которого хватало на годы. Самое сильное здесь не размер, а способ мышления. На Мальте уже строили наземные храмы из огромных камней с округлыми залами и проемами. В Дипогее похожие формы оказались под землей. Там вырубали дверные обрамления, ниши, выступы, будто человек вошел в храм, но храм не сложен из блоков, а вынут из цельной скалы. Это обратная архитектура. Не класть камень, а медленно освобождать пустоту. И дальше взгляд цепляется за цвет. В некоторых камерах потолок покрыт красной охрой. Линии идут по теплому камню, как след руки, которая давно исчезла. Подземные уровни не появились за один сезон. Верхние камеры, средние залы и более глубокие помещения вырубали и меняли на протяжении долгого времени. Поэтому Халса-Флиени похож не на один проект, а на место, которое поколение за поколением продолжало открывать вниз. Но подземный храм был не пустой декорацией. Когда раскопки пошли дальше, из камер начали поднимать человеческие кости. Очень много костей. Оценка звучит почти неправдоподобно. Останки примерно 7000 людей. Это не значит, что все лежали там одновременно и аккуратными рядами. Дипогей жил как некрополь долгие века. Одни захоронения сменяли другие, кости переносили, освобождали место, смешивались с землей, сосудами и маленькими предметами, которые были важны для обряда. И вот здесь открытие становится тяжелее. Мы можем восхищаться залами, но для неолитических жителей это было место работы с памятью о мертвых. Они спускались туда не ради экскурсии. Камень, красная охра, полумрак и тесные проходы создавали пространство, где живые входили к тем, кто уже ушел. Подземная архитектура была не фоном, а частью ритуала. Первые исследования вел иезуит Эммануэль Магри. После его смерти в 1907 году ранние записи пропали, и это до сих пор оставляет пустоты в истории раскопок. Позже работу продолжил врач и археолог Темистоклес Замит. Он уже описывал комплекс внимательнее, но момент первого столкновения со святыней был безвозвратно смазан. У Халса-Флиени есть не только древняя глубина, есть еще и современная потеря, то, что люди не успели записать, пока камень впервые открывался. Сегодня самая большая опасность для Дипогея выглядит почти смешно. Обычное дыхание. Человек заходит, смотрит на камень, ничего не трогает и все равно меняет воздух. Влажность растет, температура дергается, углекислый газ копится, а красная охра и известняк не любят таких скачков. Для места, которое пережило несколько тысячелетий, толпа туристов может оказаться грубее древнего времени. Поэтому Халса-Флиени нельзя воспринимать как подземный аттракцион. Его внесли в список ЮНЕСКО, передали под строгую музейную охрану, закрывали на консервационные работы и открывали уже с ограничениями. Внутри следят за микроклиматом, пускают мало людей, а тишина там не эффект для настроения, а часть защиты. Чем меньше резких перемен в воздухе, тем дольше держатся охра, резные поверхности и сама форма камер. И это, пожалуй, лучший способ смотреть на Гипогей без легенд. Не как на тайный портал и не как на акустическое чудо из интернета, а как на трудную материальную вещь. Кто-то 5000 лет назад вырубал мягкий камень, выносил пыль, расширял проходы и готовил место для мертвых. Кто-то в начале 20 века случайно пробил туда вход, а теперь мы платим за это открытие осторожностью. Древний подземный мир выжил, потому что был закрыт. Теперь ему снова нужна почти закрытость. Дальше в выпуске будет другое творение, которое тоже держится на простом условии. Людям нельзя спешить. На камне в сухой долине вырезаны клинья.
Ни орнамент, ни случайные царапины. Это царская надпись на водопроводе, которому около 2700 лет. По сути, перед нами почти строительная табличка объекта, только выбита она в известняке и подписана властью царя. Странная вещь, если вдуматься. Мы привыкли, что подписи ставят на дворцах и победных стелах, а здесь царь подписал «Путь воды». Северный Ирак, 7 век до нашей эры. В долине Джервана лежит светлая известняковая кладка, широкая, тяжелая, почти упрямая. Когда археологи расчистили ее, стало понятно, перед ними не фундамент стены. Это был каменный переход для канала, который вел воду к Ниневии, столице ассирийского царя Синахириба. И вот здесь ломается привычная логика. Римляне еще не успели стать главными героями водопроводов, а ассирийцы уже тащили воду через пересеченную местность, считали уклон и строили мост не для людей, а для потока. Ниневия росла, дворцы разрастались, сады требовали влаги, мастерские и поля просили все больше. Местного ручья было мало, и он не всегда вел себя послушно. Самая неприятная проблема выглядела буднично. На пути канала оказалась сухая долина. Для человека это просто спуск и подъем, для воды это тупик. Она не станет карабкаться ради царя. Значит, царю пришлось поднять сам путь воды. Чтобы такой канал работал, мало выкопать длинную канаву. Вода любит простой приказ, все время чуть ниже, но не слишком резко. Если уклон велик, поток грызет стенки и уносит грунт. Если уклон мал, он ленится, мелеет, забивается илом. Ассирийским мастерам приходилось читать землю почти как счетную доску. Они вели линию от горных источников и потоков к Ниневии, обходили неровности, подсыпали валы, резали склоны. На Джерване разрыв оказался слишком серьезным. Канал надо было провести через провал, и тогда появилась каменная кладка из крупных известняковых блоков. Не арка в привычном римском смысле, а массивное основание с ложем для воды наверху. Важна не только высота, важен шов. Вода найдет любую щель, уйдет в камень, размоет слабое место, и через сезон царский проект превратится в мокрую руину. Поэтому ложе канала делали плотным, с раствором и гидроизоляцией, а блоки подгоняли так, чтобы давление потока не разбирало кладку по частям. Просто удержите эту картину. Не храмовый зал, не царский трон, а длинная каменная линия, где ошибка на толщину ладони могла испортить километры канала. Инженерия здесь была тихой, никакого блеска. Только уклон, вода и камень, который обязан молчать под нагрузкой. Но самый острый вопрос не в том, как они это сделали. Зачем было платить такую цену? Синахириб не строил дачный фонтан. Он превращал Ниневию в столицу, которая должна была выглядеть сильнее окружающей земли. Вода питала сады, наполняла каналы, помогала полям и ремесленным кварталам. Она делала город большим каждый день, а не только во время царского выхода. Поэтому клинопись на камнях важна не меньше кладки. Это не тайная записка для строителей, это заявление. Воду привел царь, порядок создал царь. Даже долина подчинилась царю. В ассирийском мире такая надпись работала как печать власти. Она была видна на материале, который не унесешь после праздника. Но за этим стояла трудовая машина империи. Камень надо было добыть, обтесать, привезти, уложить. Канал надо было копать не день и не неделю. На таких проектах держалась ассирийская система повинностей. Зависимые люди, мобилизованные общины, пленные и переселенные из завоеванных мест. Кто-то мерил уклон, кто-то считал выдачу зерна, кто-то тащил блоки под солнцем. И вот это делает Джерван неуютным чудом древней техники. Он красивый, да, но его красота держится на дисциплине и страхе ошибки. Вода для Ниневии была подарком городу и одновременно доказательством, что царская воля может заставить двигаться целый край. Когда вода наконец пошла по верхнему ложу, это должно было выглядеть почти нелепо. Внизу сухая долина, пыль, камни, следы ног, а сверху по ровной каменной спине движется мутная лента. Сначала тонкая, потом шире. Она шуршит по изоляции, давит на швы, ищет слабое место. Если кладка выдержала первый напор, люди могли выдохнуть. Дальше поток уходил к Ниневии, не как чудо из легенды, а как хорошо организованная доставка ресурса. Вода могла кормить сады и поля, охлаждать дворы, поддерживать столицу, где жили чиновники, ремесленники, воины, семьи. Империя получала не только красоту, она получала устойчивость.
Спустя века римские акведуки забрали себе почти всю славу. Но Джерван не черновик Рима, он из другой инженерной культуры, с другой властью и другой ценой. Ассирийцы не копировали будущих победителей учебника, они решали свою задачу. Как заставить воду прийти туда, где царю нужен был большой город. Сегодня часть кладки лежит среди сухих склонов, и надписи уже не управляют работниками, но они все еще делают странную вещь. Показывают, что древний водопровод был одновременно машиной, документом и приказом. В Джерване вода текла по расчету, а камень до сих пор хранит царскую подпись. Дальше у нас снова будет древнее творение, которое пережило тех, кто считал его своей победой. На могиле обычно ищут имя, иногда возраст, пару слов про память, строгую строку для тех, кто пройдет мимо. А здесь глаз цепляется за лишнее. Над греческими буквами, прямо над словами, стоят маленькие знаки, будто кто-то оставил подсказку для голоса. Камень не только говорит, он будто напоминает, как его надо петь. Это не храмовая плита и не царский приказ. Небольшая мраморная стела из Малой Азии могла стоять у дороги на участке, где живые еще приходили к своим мертвым. Ее связывают с человеком по имени Сейкил. Внизу читают посвящение Эфтерпе. Но кем она была для него? Женой, родственницей или именем с особым оттенком, мы не знаем. И вот в этом как раз сила вещи. Перед нами не великий памятник государства, а частная просьба не забыть. Кто-то заплатил резчику, выбрал короткий текст, дал вырезать буквы, а потом добавил то, что на камнях встречаешь гораздо реже – музыку. Не музыку в нашем виде, не ноты на 5 линиях, а древнегреческие знаки над слогами. Для чужого глаза это почти царапины, для подготовленного певца это маршрут мелодии. В 35 главе нашего выпуска камень начинает звучать раньше, чем мы успеваем спросить, чья это могила. Когда эту стелу заметили в окрестностях Айдына, привычная логика сначала работала против нее. Археолог видит мрамор с надписью и ждет обычный набор задач. Переписать буквы, понять форму, сравнить имена, прикинуть век. Так делал и Уильям Рамзи, шотландский исследователь, который в конце 19 века работал в этих местах. Но мелкие значки над строкой мешали читать камень как простую эпитафию. В древнегреческой вокальной записи мелодия была привязана к тексту почти буквально. Над гласной или слогом ставился знак, который подсказывал высоту звука. Певец двигался не по нотному стану, а по словам. Длина слогов и стихотворный размер помогали держать ритм, хотя современному исполнителю все равно приходится принимать решения о темпе и оттенках. Поэтому этот предмет так важен. В нем совпали 3 слоя, которые редко доживают вместе. Камень, слова и знаки для голоса. Если отломить любой один слой, получится просто надпись, стих или загадочная схема. А здесь они держат друг друга. Текст короткий, мелодия тоже короткая, но запись не просит нас гадать с нуля. Она говорит: вот слово, вот его слог, вот звук над ним. И вдруг музейная тишина становится не совсем тишиной. Здесь легко сорваться в громкую фразу и сказать: «Это первая песня в истории». Звучит красиво. Но честнее остановиться на полшага раньше. Музыкальные следы старше Сейкиловой эпитафии существуют. Есть более древние таблички, есть фрагменты гимнов, есть записи, которые специалисты собирают по кускам. Проблема в другом. Часто не хватает части текста, части мелодии или уверенности, как именно соединить одно с другим. Поэтому ее осторожно называют одной из самых ранних полностью сохранившихся мелодий с записью, а не первой песней вообще. У этой стелы другое счастье. Она маленькая, зато почти цельная. Перед нами законченная короткая песня с текстом и обозначенными высотами. Не восковая пластинка, не голос, пойманный машиной, а инструкция, пережившая примерно 2000 лет. Мы можем приблизиться к мелодии настолько, что она перестает быть схемой и становится напевом. Смысл слов тоже неожиданно не траурный. Человеку на могиле не предлагают тонуть в печали. Ему говорят жить, светиться, не отдавать горю все место, потому что жизнь коротка, а время все равно заберет свое. На надгробии это звучит почти дерзко, будто память об умершем должна не придавить живого, а вернуть его к дыханию. И музыка делает эту мысль мягче. Просто прочитать такое можно сухо, спеть значит задержаться рядом чуть дольше. Дальше у камня началась уже современная жизнь, не менее странная. Он прошел через частные руки, переезды и музейные решения, прежде чем оказался в Копенгагене, в собрании Национального музея Дании. Теперь стела выглядит спокойной, почти домашней.
Светлая поверхность, обломанный верх, аккуратные строки, маленькие знаки над ними. Но за этим спокойствием спрятана цепочка случайностей. Мрамор могли разбить, встроить в стену, стереть до гладкости, выбросить как неудобный обломок. Именно поэтому эпитафию Сейкила лучше любить не как рекорд, а как выжившую привычку. В античном мире музыка не была отдельной музейной полкой. Она жила в голосе, в стихе, в пире, в обряде, в памяти. На этой стеле она вдруг получила твердый носитель. Частная утрата стала маленьким архивом звука. Мы все равно не слышим древнего певца напрямую. Мы слышим работу чтения, реконструкции, осторожного исполнения. Но это не делает находку слабее. Наоборот, в ней чувствуется дистанция. Между нами и Сейкилом лежат города, языки, пожары, владельцы, витрины. А над несколькими словами все еще стоят знаки, которые просят поднять голос на нужную высоту. Не просто прочти, попробуй спеть. Следующая древняя вещь может молчать совсем иначе. Грабители, сами того не зная, спасли ковер. Они пришли к Алтайскому кургану не ради ткани. Под каменной насыпью их ждали дерево, темнота и надежда на быстрые богатые вещи. Камни разобрали, в погребальную камеру пробились сверху, что-то вынесли, что-то сломали, а мягкий свернутый предмет оставили. Для них это был остаток чужого обряда, неудобная добыча. Но именно эта рана в кургане стала главным замком. Через пролом внутрь пошла вода. Она просачивалась в щели с дождем и талым снегом, стекала к деревянной камере и в алтайском холоде замерзала. Потом замерзала снова. Постепенно могила превратилась не в склеп, а в ледяной ящик. Органика обычно гибнет первой. Шерсть ест сырость, воздух, плесень, насекомые, время. Здесь время споткнулось о лед. 2500 лет спустя экспедиция Сергея Руденко добралась до 5-го Пазырыкского кургана и увидела странную вещь. Ограбленная могила сохранила то, что непотревоженная, возможно, давно бы потеряла. Перед археологами был не просто древний ковер. Перед ними лежала ошибка воров, запечатанная морозом. Чтобы понять это чудо, нужно мысленно спуститься не в музей, а под насыпь. Снаружи курган выглядит почти грубо. Камни, земля, низкий холм среди Алтая. Внутри все продумано куда тщательнее. Под тяжестью насыпи стояла деревянная камера из бревен, будто маленький сруб для мертвого хозяина и его вещей. Рядом хоронили коней с упряжью, потому что статус в степи не заканчивался на пороге смерти. В такой камере воздух мог бы медленно сделать свое дело. Ткань отсырела бы, дерево пошло бы пятнами, кожа рассыпалась бы. Но каменная шапка работала как холодильник, а пробитый ход дал воде путь вниз. Когда холод схватывал эту воду, лед заполнял пустоты и отрезал вещи от живого мира. Микробы двигались медленнее, насекомым там было нечего делать. Даже цвета получили шанс остаться видимыми. И вот здесь особенно странно. Ограбление не разрушило память до конца, а включило механизм сохранения. Когда люди Руденко расчищали камеру в 1949 году, им пришлось работать не с пылью, а с мёрзлым комом. Археология там была почти размораживанием чужого дома, где каждая вещь удержалась потому, что ее когда-то залило водой. Сам ковер трудно связать с привычной картинкой кочевой бедности. Это не грубая подстилка у входа. Это вещь, на которую уходят шерсть, красители, счет, терпение и люди с очень набитой рукой. Ворсовый ковер устроен хитрее простой ткани. Сначала есть основа, натянутые нити, как тихий каркас. Между ними проходят поперечные нити. А потом мастер завязывает короткие шерстяные узлы вокруг нити основы, ряд за рядом. Концы подстригают, прижимают, и поверхность становится мягкой, плотной, почти бархатной. Так узор не просто нарисован, он построен из тысяч маленьких решений. Пазырыкский ковер часто называют древнейшим известным ворсовым ковром, но сама фраза слишком быстро закрывает вопрос. Важнее увидеть, сколько труда в этом предмете. Его красно-охристое поле собрано в строгие полосы, по кайме идут олени, дальше движутся всадники и кони. Повторяется вроде бы один мотив, а глаз все равно начинает следить за процессией. Для могилы это был сильный знак. Ковер мог согревать, украшать, отделять важное место от обычного пола, а в погребении он говорил еще громче. Этот человек уходит не с пустыми руками. С ним кладут вещь, которую сложно сделать и легко потерять. Дальше начинается самый интересный спор. Где сделали этот ковер? Одни признаки тянут к миру степи. Олени, конь, ритм процессии, сама привычка говорить о статусе через вещи, которые можно перевести с собой.
Другие напоминают соседние художественные традиции, особенно земли, где давно знали сложные дворцовые узоры и дорогие мастерские. Поэтому осторожнее всего сказать так: ковер показывает не закрытый мир, а узел связей. Алтайская элита жила на расстояниях, но не в изоляции. Через обмен, подарки, добычу или заказ в курганы попадали образы и техники, которые прошли длинный путь. Это не делает пазырыкцев бедными получателями чужой роскоши. Наоборот, в их погребальном ритуале видно, как они выбирали, что считать достойным вечности: коней, упряжь, дерево, войлок, ковер. После раскопок началась новая жизнь предмета, уже музейная. Лед, который был спасителем, стал опасен. Вынутую шерсть нельзя просто оставить на воздухе и ждать милости. Ее нужно беречь от света, влажности, резких перепадов. Сегодня пазырыкский ковер в Эрмитаже выглядит тихо, почти беззащитно, но если проследить всю цепочку, поворот все равно кажется невероятным. Смерть положила его в темноту, воры открыли путь в воде, мороз сделал сейф. Археологи вынули его из льда. И следующий древний предмет переживет своих людей уже совсем другим способом. Самая короткая дорога к голосу античности оказалась не в театре, не в храме и не в царской библиотеке. Она стоит под музейным стеклом. Светлый камень, греческие буквы, а над ними крошечные знаки, будто кто-то поставил над строкой осторожные насечки. Сначала кажется, что это просто надгробие, частная вещь, чья-то семейная боль, уменьшенная до нескольких строк. Но если присмотреться, над словами прячется не украшение, это музыка. Плита пришла из Малой Азии римской эпохи, из района древних Трал, рядом с нынешним Айдыном. Ее обычно датируют промежутком между первым и вторым веками нашей эры. На ней назван Сейкил, а поврежденная посвятительная строка содержит имя Эфтерпы, вероятно, близкого ему человека. Нам не нужно придумывать их лица, достаточно понять жест. Кто-то заказал камень не для площади и не для победы, а для могилы. Каменщик выровнял поверхность, вывел буквы, а потом оставил над слогами то, что превращало память в мелодию. И вот странность. Императорские архивы исчезали, папирусные свитки рассыпались, целые города меняли язык. А короткая фраза о том, что пока живешь, надо сиять и не тонуть в печали, сохранила еще и звук. Не запись голоса, конечно, но инструкцию, по которой этот звук можно собрать сегодня. Теперь удержите простой момент у мастерской. Камень лежит на козлах, рядом пыль, бронзовый или железный резец, человек проверяет строку пальцем, чтобы буквы не съехали. Античная музыка здесь не появляется как тайное чудо, она вписана в привычный порядок письма. Грек читает слоги, а над ними видит специальные буквенные знаки. Один знак подсказывает высоту звука, другой может уточнить длительность. Ритм не нужно заново изобретать, он живет в самом стихе, в чередовании долгих и кратких слогов, и рядом помогают дополнительные отметки. Для нас это непривычно. Мы ждем нотный стан, ключи, круглые ноты, как в школьной тетради по музыке. У Сейкилова камня другой язык. Знак стоит прямо над нужным слогом, как маленькая подсказка певцу. Здесь подняться, здесь опуститься, здесь удержать звук. Поэтому плита говорит сразу двумя способами. Нижняя строка сообщает смысл. Верхние знаки показывают, как этот смысл должен звучать. Главное, песня короткая и целая. Не обрывок с края папируса, не ученая цитата о давно потерянной мелодии. Слова и музыка находятся на одном камне в одном ряду дыхания. Именно поэтому ее можно сыграть на лире, на флейте или на современном инструменте и все равно узнать древнюю схему. Она не оживает сама, ее оживляет человек, который умеет читать эти крошечные метки. Но самая сильная часть этой истории начинается не с музыки, а с материала. Папирусу нужен сухой воздух, спокойная полка и удача. Пергамент может пережить больше, но его режут, переписывают, сжигают, используют заново. Камню безразлична мода, но не руки людей. Его можно уронить, вмуровать в стену, поставить в саду как удобную подпорку. И все же у камня есть одно преимущество. Буква, врезанная достаточно глубоко, иногда переживает хозяина, город и всех читателей. Сейкилова плита прошла именно такую неровную дорогу. В конце 19 века ее нашли в районе Айдына возле
древних трал, а археолог Уильям Рамзи описал эту находку для ученого мира. Потом у памятника началась почти бытовая жизнь. Частные руки, переезды, поврежденное основание, потерянная часть нижней надписи. Для великой древней песни это звучит унизительно, но так часто и выживают вещи. Не торжественно, с царапинами. В итоге камень оказался в Национальном музее Дании в Копенгагене. Там он уже не подпорка и не забытый предмет из чужого двора, а музейная вещь под цветом витрины. И все равно его сила не в музейности. Она в том, что крошечные знаки над греческими слогами дошли вместе со словами. Большие библиотеки не справились, маленькая могила справилась. Когда эту мелодию исполняют сегодня, первое удивление не в том, что она красивая. Она слишком короткая, чтобы соревноваться с нашими привычными песнями. Удивление в другом. Она понятна телом. Несколько звуков идут ровно за словами, без грандиозной трагедии. Человек у могилы не требует вечной славы. Он оставляет близкому короткое наставление. «Живи, пока есть жизнь. Не отдавай все горю, время все равно потребует свое». Здесь легко ошибиться и услышать только веселую открытку из древности. Но камень стоит на могиле. Фраза о сиянии появляется не на празднике, а рядом с утратой. Поэтому она не отменяет печаль, а ставит ей предел. Сейкел или его семья не могли сохранить голос умершего. Они могли сохранить знак, по которому другой голос когда-нибудь споет эти слова снова. Очень трезвый расчет. И очень человеческий. Так маленькая семейная плита стала одним из самых живых звуков античного мира. Не потому, что была важнее храмов и театров, а потому, что каменщик не поленился вырезать над буквами тонкие музыкальные метки. И потому, что камень пережил тех, кто умел читать его без подсказки. В музейной витрине он выглядит тихо, но стоит провести глазами по знакам над строкой, и древность перестает быть немой. Следующий древний след будет менее нежным, но таким же упрямым. На Крите один из самых больших юридических текстов античности уцелел не потому, что его спрятали в храмовой кладовой, его просто не выбросили. Серые блоки с длинными строками однажды пошли в стену римского Адеона, и люди, пришедшие слушать выступления, проходили мимо старых правил Гортины, как мимо обычной кладки. Солнце било по камню, полукруг здания давал тень, а на плитах текли строчки, одна слева направо, следующая справа налево. Так пашут поле, разворачивая валов в конце борозды. У такого письма есть греческое имя – Бустрофедон, но важнее другое. Закон здесь не лежал в чьей-то памяти, он стоял перед городом. Сам текст высекли намного раньше, в V веке до нашей эры. Для Гортины это был не украшенный памятник, а рабочая поверхность спора. Когда в 1884 году Федерико Хальпхер увидел эти блоки в Гортине, находка выглядела почти нелепо. Ни дворец, ни статуя, ни царская победа. Каменная инструкция о разводе, наследстве, рабах, долгах и штрафах. И вот с этого места начинается глава 38. Город, где закон читали со стены. Важно удержать простую картину. Человек приходит не к мудрецу за красивым ответом. Он приходит к камню, потому что сосед спорит о земле, родственники спорят о ребенке, а бывший муж спорит о приданом. До такой стены спор мог жить как слух. Старшие помнили, как делали раньше. Родня давила своим весом. Свидетель вспоминал выгодную версию. В маленьком полисе это быстро становится опасным. Сегодня делят виноградник, завтра две семьи уже не здороваются на рынке. Гортинский кодекс не похож на торжественную конституцию. Он говорит упрямыми случаями. Если жена уходит из брака, что происходит с имуществом? Если умирает отец, кто получает долю? Если после расставания рождается ребенок, кто должен признать его перед свидетелями? Если раба обвиняют, как в дело втягивается хозяин? Если человеку причинен вред, какой штраф имеет вес и для кого он выше? Вот механизм. Полис берет обычай, проговаривает его в суде, а потом режет по камню, чтобы следующий спор начинался не с крика, а со строки. Не каждый прохожий читал одинаково, не каждый понимал юридические обороты, но текст открыт, и это меняет спор. На правила можно показать пальцем, и вот здесь становится неуютно. Открытый закон в Гортине не обещал равной жизни, он оставлял различия на месте. Свободные, зависимые, рабы, мужчины, женщины, законные наследники и неудобные родственники стояли не в одном месте. Стена не стирала ранг, она раскладывала ранг по полкам.
Самое странное, надпись огромная, а ее мир тесный и домашний. Она о шуме после хлопнувшей двери, о вдове, братьях, рабе, которого забрали из другого дома, и девушке с наследством, которое никто не хочет отпускать. Город не философствует, он мешает конкретным ссорам разорвать себя изнутри. Возьмем наследство. Стене приходится решать, кто входит в семейную линию после смерти мужчины, как идут доли и что делать с женщиной, чье имущество превращает брак в расчет. Дочь заметна в законе не потому, что город вдруг стал мягче, она заметна потому, что собственность должна перейти по понятному маршруту. Теперь развод. Правило нужно, потому что после разрыва остаются вещи: приданное, подарки, ребенок, претензии двух семей. Без порядка любое расставание превращается во второй суд после первой боли. Камень дает очередь действий, иногда жесткую, иногда неожиданно практичную. С рабами язык становится холоднее. Свободный человек может прийти в суд как участник спора. Раб чаще появляется через хозяина, через цену, через ущерб, через ответственность. Поступок может быть один и тот же, но юридический вес меняется. Это ключ. В Гортине закон не закрывает глаза, он смотрит прямо на статус. Последний поворот в этой истории почти смешной. Кодекс выжил потому, что поздние строители отнеслись к нему не как к святыне, а как к полезному материалу. Камень дорогой, резной блок все равно остается блоком. Старые правовые плиты стали частью нового римского здания для выступлений, и правила Критского полиса держали стену для публики другой эпохи. Можно увидеть человека в римской Гортине, который идет вдоль изогнутой стены, касается бороздок ладонью и не думает, что под пальцами старое правило о ребенке, залоге, рабе или брачной выплате. Для него это кладка. Для нас это рабочая память города, сохраненная повторным использованием. Гортинский кодекс ценен не потому, что показывает идеальную древнюю справедливость. Он делает обратное. Он дает расслышать, как город сортировал людей по статусу и все же пытался сделать ссоры измеримыми. Кто наследует, кто платит, кому верят, чья боль стоит дороже, чей голос доходит до суда через чужую власть. Поэтому эта стена сильнее красивой легенды. Она показывает закон до того, как он стал чистым словом в учебнике. Тяжелый, местный, неровный, вырезанный для настоящих споров. Критское солнце выбелило камень. Римляне поменяли назначение блоков. Но спорный порядок остался видимым. Камень ничего не обещал. Он просто заставлял город читать свои правила вслух. А дальше нас ждет еще одна вещь, которая выжила не потому, что ее берегли, а потому, что она оказалась слишком удобной, чтобы исчезнуть. Сверху это выглядит так, будто пустыню кто-то прострочил черными пуговицами. Одна круглая дыра, потом другая, потом еще. И линия уходит туда, где песок уже сливается с бледным небом. Ни стены, ни плотины, ни колеса. Только сухая земля вокруг Ганабада и опасное ощущение, что под ногами есть второй мир. Подойдешь к краю шахты и снизу тянет прохладой. Не жарким ветром, не запахом колодца во дворе, а ровным подземным холодом. Вот тут и начинается странность. Эти отверстия не были случайными провалами и не были простыми колодцами. Они были служебными горловинами каната Касаби, одной из самых известных персидских систем подземного водовода. По осторожным оценкам, его ранняя история может уходить к ахименидскому времени, хотя точный возраст спорят и уточняют. Но даже без красивой даты важнее другое. Люди в засушливом краю решили не поднимать воду вверх, как мы обычно представляем. Они заставили ее идти сама. На поверхности почти ничего не видно, поэтому канат легко недооценить. А внизу, под этой цепочкой темных кругов, вода могла пройти многие километры. Без насоса, без двигателя и без единого скрипящего колеса. Просто удержите эту картину. Пустыня молчит, а под ней работает река, сделанная вручную. Чтобы это сработало, первым делом искали не место для колодца у дома, а воду выше поселения. Где-то на склоне или у подножия гор, в слоях гравия и глины прятался водоносный горизонт. Там пробивали глубокую материнскую шахту. Потом начиналась самая нервная часть. К поселению вели почти горизонтальный ход, но не совсем горизонтальный. Уклон должен был быть крошечным. Слишком круто, и вода рвала бы стенки, тащила песок, разрушала свой же коридор. Слишком ровно, и она заставила
простаивалась бы в темноте, не доходя до полей. Ошибка могла быть не громкой, а тихой. Вроде бы линия ушла всего чуть-чуть не туда, а годы труда превращались в мокрую ловушку или сухой тупик. Вертикальные шахты на поверхности были не украшением и не тайным знаком. Через них уходил вынутый грунт, ходил воздух, спускались люди и инструменты. По ним же потом находили место для ремонта, когда внизу осыпалась глина или забивался ход. Так пустынная пунктирная линия становилась чертежом, вентиляцией и дорогой в одну и ту же подземную трубу. Вода текла не потому, что ее толкали, ее вело терпение уклона. Канат был машиной, у которой вместо мотора работала разница высот. Теперь опустим взгляд с чертежа на человека, который стоит в темном ходе с лампой у груди. Его одежда покрыта глиной, ладонь проверяет стенку, а над головой не небо, а тонны земли. Таких мастеров называли муканни. Они знали, как слушать грунт, где подпереть слабое место, когда остановиться и когда можно ударить киркой еще раз. Часто ход вели от сухого выхода навстречу материнской шахте. Так рабочие дольше оставались в сухом коридоре и не встречали поток раньше времени. Но безопасным это не становилось. Корзины с землей поднимали веревками через шахты, воздух мог тяжелеть, фонарь начинал коптить. В глухом месте один хруст сверху был понятнее любой команды. Человек слышал, как мелкая крошка сыплется на плечи, и за секунду понимал, что весь расчет сейчас проверит земля. В слабых слоях стенки укрепляли, но канат все равно требовал смелости без красивой позы. Это была работа на годы, иногда на поколения, и в ней не было момента, когда можно просто включить силу. Бей слишком резко, и осыпь перекроет ход. Углубись ниже нужного, и вода станет опасной. Останься выше, и канал окажется сухим. Поэтому главный инструмент здесь был не только кирка. Главным инструментом была мера. Когда вода наконец выходила к свету, она сразу переставала быть просто природой. Она становилась расписанием. Один участок получал свой поток в свой час, другой ждал очереди. Право на воду делили, наследовали, продавали, защищали перед соседями. В некоторых местах время отмеряли водяными часами или сторожем канала, потому что спор о лишней струе в сухом краю быстро превращался в спор о хлебе. Важно понять одну вещь. Канат Касаби держался не только на камне и уклоне, он держался на правилах. Шахты надо было чистить, обвалы разбирать, ил выносить. Чужой самовольный отвод замечать раньше, чем поле выше станет зеленее поля ниже. Поэтому подземная река была еще и договором между людьми, которые могли не любить друг друга, но зависели от одного темного хода под песком. Сегодня Касаби охраняет как часть наследия персидских канатов, но он не выглядит как дворец, который просит восхищаться. Он выглядит скромнее и упрямее. Ряд отверстий, холодный воздух снизу, следы рук в глине. Строителей давно нет. Их двигатель все еще прост. Чуть более высокая вода ищет путь к более низкой земле. И пока линия шахт читается на пустыне, видно главное. Иногда самое живучее творение оставляет наверху только дырки. А дальше мы увидим памятник, который тоже пережил людей не красотой, а точным расчетом. Эта книга дошла до нас не с полки, а с костра. Звучит неправильно, папирус должен гореть быстрее сухой щепки. Но в Дервене, недалеко от Фессалоник, все случилось наоборот. Свиток положили так близко к погребальному огню, что пламя почти забрало его, и именно это спасло. Если бы его хранили в сырой комнате, он бы сгнил. Если бы огонь получил больше воздуха, он бы исчез светлым пеплом. А там, в зале македонской могилы, остался черный скрученный комок, похожий не на книгу, а на обломок угля. В 1962 году археологи разбирали некрополь у Дервени и среди следов погребального костра заметили эту странную черноту. Важная деталь. Это был не мрамор, не бронза, не вещь, которая обязана переживать века. Это была органика. Тонкие полосы папируса, материалы стебля болотного растения, которым писали и читали в греческом мире задолго до бумажных страниц. И вот он лежал в пепле, хрупкий до неловкости. Чуть сильнее нажмешь, и вместо древнего текста получишь пыль на пальцах. Чтобы понять это чудо, не нужно звать мистику, нужно посмотреть на костер. Пламя нагревает папирус, вода уходит, волокна чернеют, но если кислорода мало, горение не успевает доесть материал до конца. Обугленная корка становится почти как защитная оболочка. Жизнь книги заканчивается, но форма остается. Странно, почти нелепо. Ее спасла не забота, а не полное уничтожение. В этом обряде книга не лежала тихо на столе, ожидая читателя. Она была рядом с умершим, среди сосудов, пепла, следов большого прощания.
Для македонской знати IV века до нашей эры погребение могло быть событием с дорогими вещами и огнем, который должен был отделить живых от мертвого. Мы не знаем, кто именно держал этот свиток последним, но можно уверенно сказать одно: никто не ставил задачу создать музейный экспонат на 2 с лишним тысячи лет. И вот здесь важно не ошибиться с образом книги. Это не кодекс с обложкой и страницами, к которому привыкла наша рука. Античный книжный свиток был длинной полосой, склеенной из листов папируса. Его разворачивали горизонтально, открывая колонку за колонкой, а прочитанное снова накатывали на другую сторону. Читать такой текст значило работать руками, держать край, не рвать волокна, ловить строку глазами, помнить, где начало мысли. После костра вся эта привычная техника стала опасной. Обычный читатель развернул бы свиток и убил бы его окончательно. Археологам и реставраторам пришлось обращаться с ним как с вещью, которая уже умерла один раз. Слои отделяли медленно, фрагменты закрепляли, буквы искали в черном на черном. Иногда знак казался не чернильным штрихом, а едва заметной царапиной в угле. Поэтому дервинийский папирус открывали не одним жестом, его возвращали к чтению десятилетиями. Когда отдельные строки начали складываться в смысл, находка перестала быть просто уцелевшим материалом. Внутри оказался греческий текст, связанный с орфической традицией, и рядом с ним настойчивый комментарий. Не стоит представлять секретную книгу с заклинаниями. Гораздо интереснее другое. Неизвестный автор читает священный поэтический текст как человек, который спорит с ним, разбирает слова и пытается найти за мифом устройство мира. Он объясняет имена богов, связывает образы с природой, рассуждает о порядке космоса. Для нас это редкая щель в момент, когда религия, философия и работа с текстом еще не разложены по отдельным полкам. В одном свитке рядом стоят обряд, поэма и рассудочный разбор. Вот почему папирус так важен не только для специалистов по погребениям. Он показывает, как образованный грек мог читать трудный текст. Не пробегать глазами, а останавливаться, толковать, вытягивать из строки скрытый смысл. И это снова возвращает нас к пеплу. Если бы сохранилась только бронзовая ваза, мы бы говорили о богатстве могилы. Если бы только кости, о способе погребения. А свиток добавляет внутренний голос эпохи. Не голос одного знаменитого философа с бюстом в учебнике, а след чтения. Кто-то до нас держал этот материал, вел мысль по колонкам, спорил с древним стихом. И пожар случайно оставил нам не весь разговор, но его обгоревший край. Сегодня дервинийский папирус не выглядит как победитель времени. В археологическом музее Фессалоник он лежит темный, тонкий и почти беззащитный. Это не сияющая реликвия, которую легко любить с первого взгляда. Скорее, маленькая черная рана в музейном свете. Но именно из-за этой слабости он так много рассказывает. Его часто называют самой древней сохранившейся европейской рукописной книгой, и это не рекламный жест. Свиток относят к концу IV века до нашей эры, а текст, который он передает, может быть старше. Полная научная публикация появилась только спустя много лет после раскопок, потому что с таким предметом нельзя торопиться. Сначала нужно удержать материал, потом понять буквы, потом собрать колонки, где каждый обрывок меняет фразу. В 2015 году папирус внесли в реестр программы ЮНЕСКО «Память мира». Но ценность здесь не в красивом статусе, она в механизме, почти бытовом и жестоком. Болото дало стебель, мастер сделал лист, писец вывел буквы, читатель свернул свиток. Погребальный огонь обуглил его и не успел съесть. Археолог увидел в зале не мусор, а шанс. Реставратор не дал шансу рассыпаться. Так, самый хрупкий материал античного мира пережил строителей гробницы, хозяина погребения и всех читателей своего времени. Не потому, что его спрятали от опасности, потому что опасность остановилась на полшага раньше. Следующая древняя вещь тоже будет держаться на странной случайности, только там спасителем окажется уже не огонь. Лопата входит в темную землю, и вместо обычной глины наружу проступает лицо. Не лицо человека в могиле, а бронзовая маска с зеленой патиной, широкими скулами и глазами, которые будто выдвинуты вперед. Самое странное, она сохранилась не потому, что ее берегли. Ее, похоже, сначала сломали, обожгли, уложили вместе с золой, нефритом и другой разбитой бронзой, а потом засыпали красноватой сычуаньской землей. Летом 1986 года в Сан-Синдуе, рядом с городом Гуанхань, рабочие и археологи открыли не музейный склад и необычное погребение. Они открыли ритуальные ямы.
Внутри лежали бронзовые головы, маски, золотые детали, нефритовые вещи, следы огня и разрушения. Сначала кажется, будто кто-то в панике пытался избавиться от святынь, но порядок в яме слишком настойчивый для простой свалки. Эта земля уже давно подавала знак. Еще в 1929 году крестьянин Янь Даочен наткнулся здесь на нефритовые предметы, когда копал у своего дома. Но настоящая трещина открылась позже, когда из ям подняли лица, которых никто не ждал от привычного образа древнего Китая. Глава 41 начинается именно отсюда. Почему город закопал свои шедевры так, будто это была последняя важная работа? На маски Сансиндуя слишком легко смотреть как на странность. Выпученные глаза, огромные уши, жесткий рот, иногда золотая оболочка на лице. Интернет быстро превращает это в разговор о пришельцах, но такая версия обкрадывает саму находку. Куда интереснее другое. Перед нами не случайная фантазия одного мастера, а государственный образ, повторенный в металле снова и снова. Сансиндуй связывают с древним царством Шу в Сычуаньской котловине. Это не окраина, которая просто копировала столицу на равнине Хуанхэ. Горы отделяли этот мир от северных центров, но не запирали его. Сюда доходили технологии, сырье, идеи, а дальше они менялись до неузнаваемости. Там, где мы ждем сосуды с надписями и строгими орнаментами, появляются лица на постаментах. Маски больше человеческой головы, птицы, деревья, глаза как главный знак власти. Важно понять одну вещь. Бронза в таком обществе не была сувениром. Ее нужно было добыть, привезти, смешать медь с оловом и свинцом, разогреть печи, удержать мастеров, накормить рабочих, а потом заставить всех действовать в одном ритме. Большая маска говорит не только о вкусе. Она говорит о приказе, о складе, о мастерской. О людях, которые знали, что этот странный взгляд должен быть одинаково узнаваемым для живых и, возможно, для тех, кому приносили жертву. Как это делали, если перед мастером не было ни современных станков, ни промышленных печей? Древнекитайская бронза чаще рождалась в составных формах. Сначала лепили модель из глины, потом на нее накладывали наружный слой, снимали его частями, получая куски будущей формы. Внутрь ставили сердечник, между ним и наружными створками оставляли тонкое пространство, и туда входил расплавленный металл. Звучит просто, пока не вспомнишь размер этих лиц. У маски с выдвинутыми глазами каждая ошибка видна сразу. Чуть перекосилась форма, и взгляд уже не властный, а сломанный. Плохо вышел канал для металла, и бронза не дошла до края уха. Слишком быстро остыла, и поверхность пошла браком. Поэтому за зеленой патиной стоит не чудо, а дисциплина рук. Форма, просушка, обжиг, сборка, заливка, разбивание формы, зачистка швов. И вот здесь становится неуютно. После такой работы предмет могли намеренно искалечить. Не потому, что он не получился. В ямах Сансиндуя многие вещи лежали фрагментами, рядом с золой и следами огня. Ритуальное захоронение действует двойственно. Оно спасает предмет от дождя, грабителей и случайной переплавки. Но оно же сохраняет след насилия. Погнутый край, отбитую часть, копоть, трещину. Мы видим шедевр именно в том состоянии, в каком его отпустили из мира людей. Так зачем все это ломать и засыпать? Честный ответ звучит не так эффектно. Мы не знаем точного текста обряда. У Сансиндуя нет длинной подписи, где мастер объясняет, кому смотрят эти глаза. Но предметы в ямах слишком дороги, чтобы быть мусором, и слишком обработаны огнем, чтобы быть обычным складом. Похоже, сила вещи здесь завершалась не показом, а отправлением вниз. Просто удержите эту картину. Когда-то бронзовые головы могли стоять на деревянных основах или в ритуальном пространстве, где металл блестел не зеленым, а теплым темным цветом. Потом их снимали, били, складывали рядом с нефритом и золотом. Огонь оставлял золу. Тяжелые маски ложились в яму не лицом к зрителю, а в темноту. Сверху падала земля. Красная почва закрывала работу мастеров надежнее любой стены. Сансиндуй важен именно поэтому. Он ломает удобную карту, где бронзовый век Китая будто развивается только вокруг одной столицы и одного стиля. В Сычуане была своя мастерская логика, своя власть, свой набор священных образов. Маски не обязаны быть похожими на нас, чтобы быть человеческими. Они показывают общество, которое умело превращать металл в лицо приказа, а потом отдавать это лицо ритуалу. Их не выставили на площади, их похоронили. Именно поэтому они пережили тех, кто смотрел на них первым. Дальше будет другой древний след. Не похороненный металл, а вещь, которую время оставило на виду.
Снаружи это почти не выглядит чудом. Низкий проем в известняке, тень у подножия горы и солнце Самоса остается за спиной. Но стоит сделать несколько шагов внутрь, и привычная логика ломается. Ты идешь по прямой темной щели, а под ногами тянется еще одна, более узкая, где когда-то шла вода. Камень не гладкий, на стенах остаются удары кайла, будто рабочие только вышли за воздухом и забыли погасить лампу. Главное чудо самосского водовода почти нельзя увидеть снаружи. Его надо пройти в темноте, по следу масла, пыли и железа, понимая, что каждый лишний градус в этой горе мог украсть месяцы труда. Самос в VI веке до нашей эры был не тихим курортом, а богатым островом с укрепленным городом и жестким правителем Поликратом. Городу нужна была вода, но открытый водопровод легко перерезать при осаде. Поэтому решение звучало дерзко – спрятать источник за горой и провести воду под землей, насквозь через известняк. Геродот позже назовет эту работу одной из великих самосских затей, а руководил ей Эвполин из Мегары, человек, которому пришлось убедить власть в странные вещи. Проще рубить гору с двух сторон сразу, чем ждать, пока одна бригада пройдет весь путь в одиночку. На поверхности задача выглядела почти простой. Есть родник за горой, есть город у моря. Между ними каменная масса, которую нельзя поднять и нельзя обойти без риска для воды. Эвполину нужно было не просто сказать «копайте туда». Ему нужно было перенести невидимую линию через гору так, чтобы две бригады, начавшие в разных местах, не разошлись в темноте навсегда. Современного лазера, теодолита и электрического света у него не было. Зато были веревки, вехи, отвесы, прямые углы, мерные шаги и упрямая геометрия. Снаружи можно обойти склон, снять направление, связать точки в ломаную линию и вернуть эту линию к двум порталам. Это не волшебство. Это аккуратная работа, где ошибка прячется в каждом колышке. Внутри все становилось жестче. Каменотес видел перед собой не карту, а стену на расстоянии вытянутой руки. Лампа коптила, пыль липла к лицу. Кайло брало известняк кусками, и каждый новый метр сразу требовал ответа. Держим направление или поправляемся. Еще была вода. Она не должна была стоять, но и не должна была сорваться вниз и разбить трубу. Поэтому рядом с проходом делали отдельный канал, ниже уровня ног, чтобы струя шла с нужным уклоном. Просто удержите эту картину. Темный коридор для людей и еще более темная линия для воды. Обе вырублены вручную. И вот здесь становится неуютно. Когда две штольни идут навстречу друг другу, промах не выглядит как катастрофа до последнего момента. Ты можешь месяцами слышать только свой камень, свой кашель, свой удар железа. Где-то впереди работают другие люди, но гора не показывает их положение. Если направление ушло чуть в сторону, две прямые могут пройти рядом и никогда не встретиться. Современные съемки тоннеля показывают важную деталь. Ближе к месту встречи ход уже не остается идеальной линией. Там появляются изломы, развороты, уступы по высоте. Для туриста это странность маршрута, для инженера это след решения. Эвполин, похоже, не надеялся на красивую безошибочность. Он заложил возможность ловить ошибку и расширять зону встречи, когда стало понятно, что расчет не попал идеально. Представьте две бригады в последнем участке. Лампы дрожат, воздух тяжелый, белая пыль сидит на бородах и ресницах. Удар. Ответа нет. Еще удар. Потом в камне возникает другой звук, слабее собственного, но уже не похожий на трещину. Люди начинают рубить осторожнее, потому что теперь ошибка может быть не только в стороне, но и над головой или под ногами. Финал этой работы не в том, что древние якобы победили невозможное. Он в другом. Они сделали ошибку управляемой. Изломы и уступы были ценой не идеального чертежа, а реального тоннеля, где камень убеждает быстрее любой теории. Когда проход наконец сошелся, это еще не означало, что город получил воду. Нужно было довести канал, уложить керамические трубы, закрыть их камнем, оставить доступ для очистки и не испортить уклон. Водовод Эвполина был не парадной аркой, которую видно с гавани. Он работал тихо, под улицами и стенами. Родник оставался за горой, вдали от городского шума, а вода приходила туда, где ее ждали дома, мастерские и люди за стенами. В мирное время это удобство, в осаду это уже власть. Тот, кто контролирует воду, не просто строит инженерный объект, он растягивает время, пока враг стоит снаружи. Поэтому Самосский тоннель был одновременно расчетом, приказом и риском. Поликрат получал защищенный город и громкую репутацию. Эвполин получал задачу, где нельзя красиво объяснить провал, а рабочие платили телом за каждый неверный метр.
Сегодня в этом месте не нужно верить в легенду. Достаточно посмотреть на узкую штольню, на темную канаву у ног, на следы инструментов в известняке. Почти километр воды здесь не перекинули над землей, а провели через гору, начав навстречу самим себе. И самое сильное в этом чуде – неточность. Самое сильное – поправки, которые все еще видны в камне. Дальше нас ждет другое древнее творение, где прочность тоже придется добывать руками. До паровых машин оставались века, а на одном сухом склоне Прованса уже шла работа, которую хочется назвать заводской. Ни дым, ни железо, ни котлы. Только вода, камень и дерево. Вверху к холму подходил акведук, внизу пылила дорога к Орлю, а между ними пряталась машина из 16 водяных колес. Звучит почти слишком современно. Мы привыкли думать об античной мельнице как о камне, который крутят руки или животное. Медленно, упрямо, для своего двора. Но здесь задача была другой. Римскому городу нужно было не просто намолоть горсть зерна к ужину. Ему нужен был поток муки, который можно считать, хранить, вести, раздавать пекарям. Комплекс Барбигаль появился рядом с Орлем, вероятно, во II веке нашей эры. Место выбрали не ради красивого вида, склону повезло с уклоном. Акведук давал воду сверху, известняковый холм давал падение, а римские инженеры увидели в этом не пейзаж, а готовую силу. Самая странная деталь в том, что фабрика почти исчезла. Колеса сгнили, балки пропали, звук воды ушел. Остались каменные желоба, ступени каналов и следы минералов, будто вода оставила подпись на месте работы. Чтобы понять Барбигаль, надо смотреть не на колесо, а на падение воды. Вода приходила по каналу и наверху разделялась на две линии. Дальше каждая линия спускалась по склону как лестница. На каждой ступени стояло колесо, всего по 8 с каждой стороны. Главный трюк был не в одном сильном ударе. Римляне заставили одну и ту же воду работать снова и снова. Поток падал в деревянный желоб, бил в верхнюю часть колеса, поворачивал его, уходил ниже и попадал к следующему. Так уклон холма превращался в цепочку коротких управляемых падений. Колесо через оси передачу крутило жернова, а жернова делали то, ради чего строили весь этот каскад – стирали зерно в муку. Мельничный камень не должен был мчаться как колесница, ему нужен был ровный упрямый ход. И вот тут появляется настоящая сложность. Если дать верхнему колесу слишком много воды, нижние останутся голодными. Если поток слабый, жернова начинают жевать зерно плохо и греются. Значит, нужны шлюзы, заслонки, чистка, люди, которые понимают звук нормальной работы. Для них мельница была не чудом, а капризной службой. Смотри на воду, снимай ил, меняй доску, следи, чтобы мука не стала мокрой. Простой хлеб начинался с очень точной дисциплины. Сегодня на склоне не видно тех самых колес. Это важно. Барбигаль приходится читать как разобранную машину, у которой унесли почти все движущиеся части. Камень показывает, где стояли стены и каналы. Углубления показывают, где вода падала. А самые разговорчивые следы оставил известковый налет. Вода в этих краях несла растворенные минералы. Она текла по деревянным желобам, брызгала, задерживалась на краях и слой за слоем откладывала карбонатную корку. Когда дерево исчезло, куски этой корки остались как слепки. По их изгибу, толщине, следам инструментов и направлению потока исследователи восстанавливают, где стоял желоб, как круто он шел и как вода попадала на колесо. Просто удержите эту картину. Исчезла сама деревянная машина, но ее форма отпечаталась в каменной накипи. Здесь нет таблички с инструкцией от римского мастера, поэтому часть расчетов спорит между собой, особенно когда речь заходит о производительности. Но общий смысл ясен. Барбигаль мог давать муку не для одной усадьбы, а для городской системы. Зерно нужно было подвести, смолоть, упаковать в мешки, вернуть к пекарям или складам. Мука становилась вопросом маршрутов, расписания и ремонта. Античный город ел не только благодаря полям, он ел благодаря тому, что кто-то удерживал инфраструктуру в рабочем состоянии. Теперь вернем в эту сухую ложбину звук. Раннее утро. Вода открыта, первое колесо берет удар сверху. Дерево скрипит, ось дергается, жернова просыпаются. Через несколько мгновений ниже отвечает второе колесо, потом третье, и весь склон начинает работать не как водопад, а как расписанная очередь. У мешков с зерном нет романтики. Их надо поднять, развязать, подать в воронку, потом вынести муку, не потеряв ее в пыли. Работник слышит, что один камень пошел тяжелее. Он не думает о великой инженерии. Он ищет, где застряла крупа, где просела доска, где вода перестала попадать туда, куда нужно. В этой секунде вся система огромна и очень земная.
Потом люди ушли. Деревянные колеса не переживают века, если их не чинят. Каналы зарастают, известняк молчит, дорога к Орлю остается где-то рядом. Но именно поэтому Барбигаль так цепляет. Он не просит восхищаться блеском мрамора. Он показывает, что Рим держался еще и на невидимой рутине. Направить воду, удержать напор, вовремя очистить желоб, привести мешок до города. Машина исчезла, а ее рабочий след остался на склоне. Следующая древняя вещь тоже переживет своих строителей, но уже совсем другим способом. Один музейный предмет умеет спорить с глазами. Смотришь на него спереди, тонкая чаша в ажурной стеклянной клетке, зеленоватая, почти холодная. Потом за ней появляется лампа, и тот же самый сосуд внезапно наливается темным красным светом. Не камера ошиблась, не стекло поменяли, свет просто пошел другим путем. Так работает кубок Ликурга, позднеримская чаша IV века, которую сегодня хранят в Британском музее. Снаружи она кажется зеленой, потому что мы видим отраженный свет. Но когда луч проходит через стенку насквозь, стекло отвечает рубиновым цветом. Уже этого хватило бы для отдельной странности, но кубок еще и вырезан так, будто его оставили внутри хрупкой сетки. На его стенках царь Ликург из мифа о Дионисе запутан в виноградной лозе, а фигуры выступают над внутренней чашей, держась на тонких стеклянных перемычках. В обычном кубке цвет – свойство материала. Здесь цвет становится событием. Стоит сдвинуть источник света, и вещь ведет себя иначе. Поэтому к ней легко прилепить громкое слово про древние нанотехнологии. Но интереснее другое. Перед нами не загадка из будущего, забытая в Риме. Перед нами дорогая работа мастеров, которые не знали современной химии, зато очень хорошо знали печь, стеклянную массу и цену ошибки. Если убрать музейную тишину, кубок начинается не с волшебства, а с тяжелой заготовки. В поздней римской мастерской стекло сначала надо было получить правильным. Прозрачным, ровным, без пузырей в опасных местах, без трещины, которая проявится уже после охлаждения. Печь не прощала самоуверенности. Слишком жарко, масса течет не так. Слишком холодно, она не слушается. А когда заготовка наконец годилась для работы, начиналась самая нервная часть. Сосуды диатреты не делали простым рисунком по поверхности. Мастер снимал лишнее стекло, углублял фон, освобождал фигуры и решетку, пока внешняя оболочка не начинала висеть вокруг внутренней чаши. Похоже на изделие из двух слоев, но рождается оно из одной опасной операции за другой. Абразив, сверло, шлифовка, вода, снова шлифовка. Одно лишнее движение, и тонкая перемычка лопается. И это не трещина на дешевой миске. Это конец заказу, в который вложены редкие материалы, время мастерской и репутация человека, работавшего для очень богатого владельца. Точное место изготовления кубка Ликурга неизвестно, но уровень работы говорит о круге элитных позднеримских мастеров. Такой предмет не нужен, чтобы просто напиться. Он нужен, чтобы за столом все поняли. Хозяин может купить не только серебро, но и риск, укращенный чужими руками. А теперь самое неприятное для привычной логики. Даже идеальная резьба не объясняет красный свет. Если бы кубок был просто окрашен снаружи, цвет сидел бы на поверхности и вел себя одинаково. Но цвет спрятан в самом стекле. Современные исследования показали в нем мельчайшие частицы золота и серебра. Они настолько малы, что глаз не видит зерен. Зато свет на них спотыкается. В отражении до нас возвращается один набор оттенков, и кубок кажется зеленым. Когда же луч проходит через стекло, часть света поглощается и рассеивается иначе, и наружу выходит густой красный. Это называется дихроизмом. Один материал дает разные цвета при разном ходе света. Важно не перепрыгнуть отсюда в фантастику. Римский мастер не считал частицы и не говорил языком лаборатории. Он работал рецептом, опытом и, возможно, очень дорогой удачей. Металл мог попасть в смесь намеренно или через хорошо отработанный способ окрашивания. Но увидеть причину так, как видим ее мы, он не мог. И все же эффект не спрятали в черепке. Его дали чаша, которую вырезали месяцами и показывали людям. Значит, кто-то понял, это стекло стоит сохранить для особого предмета. Музейная лампа сегодня делает простую вещь – ставит свет позади чаши. Но в эту секунду становится ясно, что главный материал кубка не только стекло. Главный материал здесь – путь луча. И вот здесь кубок становится еще более странным. Не потому, что краснеет, а потому, что цел.
У стекла вообще плохие шансы на долгую жизнь, а у диатрета они почти смешные. Наружные фигуры выступают вперед, лозы цепляются за пространство, перемычки настолько тонкие, что их страшно даже мысленно задеть. Такой сосуд можно разбить не только ударом. Его можно погубить неудачной чисткой, падением со стола, плохой дорогой, чужим равнодушием. Мы не знаем первого владельца и не можем восстановить вечер, где чаша впервые меняла цвет перед людьми. Контекст ушел. Осталась вещь, которая пережила мастерскую, заказчика, смену вер и множество рук. Теперь она стоит в темной витрине Британского музея, и вся драма сведена к одному мягкому движению света. Снаружи зеленая древность, изнутри рубиновый жар. Без трюка, без тайного прибора, просто позднеримское стекло, в котором художественный замысел держится на составе массы и частицах металла меньше видимой пыли. Поэтому кубок Ликурга важен не как повод удивиться древним чудесам. Он важен как редкий уцелевший след ремесла, где роскошь начиналась у печи, продолжалась под резцом и могла исчезнуть от одного хруста. Он пережил своих строителей не броней и не камнем, он пережил их хрупкостью, которую никто не успел сломать. А дальше нас ждет предмет, где века сохранила уже не тонкая игра света, а совсем другая, упрямая материя. Самая упрямая древняя песня дошла до нас не из царского дворца и не из храма, где пели жрецы. Она спряталась на небольшом надгробии. Невысокий мраморный камень, теплая пыль Малой Азии, несколько строк греческих букв, а над ними крошечные знаки, похожие на следы насекомых. С первого взгляда это обычная частная память. Кто-то умер, кто-то заплатил за стелу, каменотес выбил имя и прощальные слова. Ничего громкого. И вот тут появляется сбой. Над строками оказались не украшения, а древняя нотная запись. Не гимн императору, не храмовый хор, не учебный обрывок для ученых, а короткая песня на могильном камне. Ее связывают с человеком по имени Сейкил, а посвящение чаще читают как обращение к Эфтерпе, хотя смысл этой короткой строки обсуждают до сих пор. Но человеческий смысл остается простым. Камень поставили не для толпы, а для домашней памяти. Почти 2000 лет спустя эту мелодию можно переложить на современные ноты и спеть. Не угадать настроение эпохи по туману и не придумать мотив заново, а именно прочитать знаки на камне. Маленькая плита сделала то, чего не смогли сделать бесконечные праздники и голоса. Она удержала песню, когда певцов уже давно не было. У каменотеса задача была простой – сделать памятник, который переживет тело. В городах Малой Азии такие плиты стояли у дорог, у семейных участков, у мест, куда приходили с маслом, венками и несколькими словами вслух. Античная могила часто разговаривала с прохожим. Она называла имя, просила помнить, иногда хвалила покойного или утешала живых. Это называют погребальной эпиграфикой, но за сухим словом стоит обычная потребность – не дать человеку исчезнуть без следа. Стелла Сейкила примерно из 1 или 2 века нашей эры делает следующий шаг. Над текстом песни вырезаны музыкальные знаки. У греков не было нашей нотной линейки с привычными кружками. Для голоса использовали особые буквы и символы над слогами. Один знак подсказывал высоту звука, длина слога, и дополнительные отметки помогали уловить ритм. Поэтому надпись работает как маленькая инструкция. Вот слова, вот как они поднимаются и опускаются. Конечно, мы не слышим древний тембр и акцент так, как их слышали в тралах, но это уже не немая строка. Песня советует живому человеку сиять, не тонуть в печали, помнить короткость жизни и силу времени. Для надгробия это звучит почти дерзко. Не только скорбеть, но и спеть над камнем. Самое хрупкое место в этой истории начинается не в античности, а в пыльном дворе конца XIX века. Уильям Митчелл Рэмзи, британский исследователь Малой Азии, увидел стелу в районе Айдына рядом с древними тралами в 1883 году. Для местных это мог быть просто старый камень с резьбой. Для ученого важной стала странная верхняя строка над словами. Когда такую вещь не забирает сразу музей, у нее начинается опасная жизнь. Ее могут переставить, встроить в стену, оставить во дворе, отбить край, потому что мешает. В рассказах о стеле даже появляется почти смешная деталь. Она служила подставкой для хозяйских вещей.
Смешно ровно до той секунды, пока не понимаешь, что так могла исчезнуть целая строка мелодии. Камень потом переходил из рук в руки, переживал переезды и смену владельцев. Для археологии это мучительная зона. Предмет уже замечен, но еще не защищен. В итоге стела оказалась далеко от Анатолии, в Национальном музее Дании. Там ее описывают уже не как удобную плиту, а как музейный предмет с происхождением, литературой и осторожными датировками. Путь от местной находки до каталога занял больше, чем жизнь любого заказчика этого надгробия. И здесь легко ошибиться с главным. Стелу часто вспоминают как рекорд, как самую древнюю песню, которую можно исполнить целиком. Но рекорд сам по себе быстро тухнет, потому что у древней музыки есть более старые следы и спорные фрагменты. Сейкел важен точнее. На одном камне совпали слова, нотные знаки и сам носитель, который пережил почти все, что его окружало. Если бы остались только стихи, мы получили бы красивую надпись о короткой жизни. Если бы остались только музыкальные символы без слов, перед нами была бы головоломка. Если бы камень пропал в чьем-то дворе, не осталось бы даже вопроса. Но он уцелел. Поэтому маленькое надгробие вдруг говорит о цене частной памяти в античном мире. Не государство заказывало этот голос, не храм платил за хор. Кто-то хотел, чтобы после смерти рядом с именем осталась мелодия. Очень домашняя мысль. В музее мы смотрим на холодный мрамор, а видим почти бытовое решение. Выбить песню там, где дождь, пыль и чужие руки будут проверять ее на прочность. Камень молчит, но его знаки все еще заставляют людей брать дыхание перед первой нотой. А дальше нас ждет другое древнее творение, где память выжила уже не голосом, а совсем иным упрямым следом. Сверху это почти нелепо. Охристая равнина, сухой ветер, и через песок тянется ряд черных кругов. Ни стен, ни башен, ни блеска воды, только дыры, будто кто-то пунктиром отметил путь и ушел. Путник мог пройти мимо и решить, что это старые провалы или следы добычи. Но в Ганабаде, на Иранском Нагорье, каждая такая дыра вела не к руде. Люди спускались туда за вещью куда более тонкой, за правильным наклоном. В пустыне вода редко лежит там, где удобно жить. Она прячется глубже, у подножий гор, в слоях гравия и трещинах породы. Привычная логика сказала бы: поднимай ее ведрами, ставь насос, жги топливо. У древних строителей этого набора не было, зато было упрямое понимание рельефа. Если найти воду высоко под землей и провести к ней темную галерею с едва заметным падением, она сама пойдет туда, где ждут поля и дома. Канат Ганабада, известный как Касебе, сегодня часто называют одним из самых старых и глубоких персидских канатов. Его возраст осторожно оценивают больше, чем в 2500 лет, а часть стволов уходит на сотни метров. И все же на поверхности он не похож на парадный памятник. Он похож на цепочку невзрачных отверстий, через которые пустыня получает доступ к собственному тайному водопроводу. Самая тяжелая работа начиналась не там, где вода выходила к людям, а выше, у материнского колодца. Так называли глубокую шахту, которая доставала до водоносного слоя. Вниз уходил киаризник с лампой, коротким инструментом и пониманием, что ошибка здесь не похожа на ошибку на поверхности. Стенка могла осыпаться без предупреждения, воздуха становилось мало. Вода иногда приходила раньше, чем ее ждали. Грунт поднимали наверх корзинами и мешками, снова и снова, пока рядом с шахтой не вырастало кольцо выброшенной земли. Потом копали галерею. Не широкую, такую, чтобы в ней можно было работать согнувшись, а местами почти ползти. Через промежутки пробивали новые вертикальные шахты. Они давали воздух, свет для проверки, путь для грунта и вход для ремонта. Сверху эти шахты складывались в тот самый пунктир по пустыне. Под землей они были спасательной лестницей и способом проверить работу. Мастер держал направление, как будто ведет невидимую нитку через темноту. Слишком высоко – вода не пойдет. Слишком низко – работа уйдет в пустую глубину, а мягкая порода может не выдержать. Здесь не было рычага, который можно дернуть в конце. Главным прибором был уклон, а главным риском – человек в темноте, который этот уклон отвоевывал сантиметр за сантиметром. Когда галерея наконец встречала водоносный слой, канат не превращался в бурный поток. В этом и секрет. Хороший канат не тянет воду силой, а дает ей тихий коридор. Дно тоннеля идет чуть ниже точки забора и мягко снижается в сторону поселения. Давление насоса не нужно, тяжесть сама тянет воду вперед, если уклон выверен.
Вода скользит по темной жиле, проходит под сухой поверхностью, уходит от жары и испарения, а потом выходит в арык, сад или резервуар. Для жителей Ганабада это была не красивая инженерная загадка, а расписание жизни. У кого сегодня часы воды, тот открывает свой участок канала. Кто пропустил долю, теряет полив. В такой системе воду делили не ведрами, а временем. Семья могла владеть несколькими часами потока. Часть дня уходила саду, часть – пшеничному полю. И вдруг цепочка дыр в земле перестает быть странностью. Каждая шахта дает доступ к течению, когда его надо чистить и спасать. Если в галерею сыпался песок, скорость падала. Если проход забивали ил и корни, вода шла слабее. Канат жил только пока люди возвращались внутрь и снова делали невидимую реку проходимой. Стоило забыть очередную очистку, и вода сама напоминала об этом слабой струей. Самое непривычное в канате Ганабада – его возраст не чувствуется как музейная дистанция. Это не камень, который можно закрыть воротами и любоваться издалека. Подземный водопровод стареет каждый день. В нем появляется осыпь, меняется приток, проседает земля у шахт. Без людей он не становится древнее и величественнее, он просто глохнет. Поэтому вокруг таких сооружений появлялись правила. Кто отвечает за очистку, кто следит за очередью воды, кто платит за работу керизников. На поверхности спор мог выглядеть мелким, час раньше, час позже. Но под этим спором стояли деревья, урожай и право семьи пережить сухой сезон. Сегодня к Асебе входит наследие ЮНЕСКО, и это звучит торжественно. Но его настоящий масштаб лучше слышен в другом месте, у выхода, где из темной галереи без мотора и шума появляется холодная струя. Она прошла под пустыней потому, что кто-то когда-то точно рассчитал падение, а потом другие люди веками не дали тоннелю умереть. Черные круги на песке были не пустотами, это были отметки труда, который заставил воду идти самой. А дальше нас ждут другие следы древних мастеров, где выживание снова зависело от одной, почти незаметной детали. В темной витрине стоит сосуд, который не просит трогать его руками. Его даже не нужно поворачивать. Если свет падает спереди, кубок кажется зеленым, плотным, почти каменным. Но стоит подсветить его насквозь, и внутри вспыхивает красный цвет, теплый и глубокий, будто через стекло прошла капля вина. Та же форма, те же стенки, меняется только направление света, а предмет отвечает так, словно его подменили. Это кубок Ликурга, позднеримская вещь IV века, сейчас в коллекции Британского музея. На поверхности не гладкая чаша, а целая резная сцена. Разъяренный царь, виноградные лозы, спутники Диониса и рассказ о наказании за вызов богу вина. Но вживую первым работает не сюжет, первым работает цвет. Снаружи зеленый отблеск, изнутри винно-красное свечение. В обычном стекле мы привыкли искать дефект – пузырек, царапину, мутное пятно. Здесь странность будто стала главным замыслом, и важно не спешить со словом «чудо». Для позднеримского зрителя такой сосуд мог быть дорогой праздничной вещью, редкостью для богатого дома или зала для перов. Для нас он стал тихим опытом в музее. Один предмет показывает, как состав расплава, рука резчика и луч света могут спорить с привычной логикой. Мы ждем прозрачности, получаем две разные краски. Но цвет был только половиной риска, вторую половину мастер держал у себя под пальцами. Кубок Ликурга относится к ажурным римским кубкам, которые называют диатретами. Это не сетка, приклеенная к стенке, не отдельная насадка. Внешний рельеф и внутренняя чаша были вырезаны из одной стеклянной заготовки. Попробуйте удержать эту картину. Перед мастером лежит дорогой толстый сосуд, уже сам по себе редкость. Он не добавляет украшения сверху, а снимает лишнее. Абразивом, маленькими колесами, сверлами и терпением он выбирает стекло вокруг фигур, лоз и тонких перемычек. Чем ближе конец работы, тем страшнее ошибка. Вначале можно испортить форму, в конце одно неловкое движение ломает недели труда и дорогой расплав. Отсюда у кубка такое странное чувство глубины. Фигуры не нарисованы на поверхности, они отстоят от стенки, будто пойманы в собственной стеклянной клетке. Ликург запутан лозами не только в мифе, но и в материале. Римляне любили эффектные вещи для пира, но здесь роскошь не кричит весом золота. Она прячется в почти невидимой работе. Нужно было знать, где давить, где остановиться, как охлаждать и шлифовать, чтобы сосуд не треснул уже после победы.
Теперь вернемся к цвету, потому что он обманывает без краски. Если бы кубок был просто покрыт зеленой или красной пленкой, направление света не меняло бы его так резко. Здесь фильтр сидит внутри самой стеклянной массы. В ней рассеяны микроскопические частицы золота и серебра. Они слишком малы для глаза, но достаточно важны для света. Когда луч падает на кубок снаружи и возвращается к нам, эти частицы по-своему рассеивают и поглощают разные части света. Мы видим холодный зеленоватый тон. Когда источник оказывается за сосудом, луч проходит через толщу стекла, и другие части спектра теряются иначе. До глаз доходит красное густое свечение. Это и называют дихроическим стеклом. Один материал, два цвета, в зависимости от пути света. Самый честный вопрос здесь неприятно простой. Римские мастера сделали это намеренно или поймали удачный расплав? Мы не знаем наверняка. Металлические примеси могли попасть в стекло через рецепт, через добавки, через работу с драгоценными материалами. Разговор о тайных древних нанотехнологиях звучит громко, но слишком упрощает дело. Интереснее цепочка решений: расплав с металлами, осторожное охлаждение, медленная резьба и свет, который завершает работу спустя века. Даже если цвет начался как редкая удача, дальше понадобились глаз, расчет и спокойные руки. Сегодня этот эффект выглядит почти бесшумным. Витрина темная, охранное стекло чистое, посетитель видит зеленую поверхность и красное внутреннее свечение, если свет проходит через чашу. Но за этой тишиной стоит вещь, которая должна была сломаться много раз. Ее могли разбить запиром, ее могли повредить при перевозке, ее могли испортить поздней переделкой, неудачной чисткой или чужим любопытством. И все же кубок Ликурга дошел до нас достаточно целым, чтобы показать обе свои стороны. Он пережил людей, которые варили стекло, резали лозы, шлифовали перемычки и, возможно, сами не оставили после себя ни одного имени. В этом и есть главная странность. Мы знаем физику его цвета лучше, чем судьбы тех рук, которые эту физику заперли в стекле. Поэтому кубок не стоит превращать в фокус. Фокус заканчивается, когда узнаешь секрет. Здесь наоборот. Чем понятнее частицы золота и серебра, чем яснее работа резчика, тем сильнее уважение к предмету. Древняя вещь не спорит с наукой. Она просто ждала, пока наука подберет правильный свет. Один луч спереди, другой сзади, и исчезнувшая мастерская отвечает. А дальше нас ждет другое древнее творение, где обманет глаз уже не цвет, а само время. На надгробии обычно ждешь имени, возраста, пары сухих слов о памяти. Здесь тоже все могло быть именно так. Светлый камень, узкая стела, несколько строк греческих букв. Но один человек сделал странную вещь. Над короткой фразой о быстротечности жизни он вырезал маленькие знаки, будто оставил на могиле не только слова, но и способ их спеть. Это не гимн царю, не храмовая поэма, не музыка для праздника, где толпа помнит припев. Это частная утрата. Сейкел, о котором мы знаем почти только по этой надписи, поставил памятник в грекоязычной Малой Азии римского времени, и камень оказался упрямее памяти. Почти вся музыка античного мира пришла к нам немой. Мы видим театры, чаши, статуи. Но что звучало в комнате, на похоронах, у дороги, обычно исчезло вместе с голосами. А эта маленькая стела не стала молчать. В тихом музейном зале она выглядит скромно, даже слишком. Если пройти быстро, взгляд зацепится за буквы и уйдет дальше. Но стоит заметить вторую строку знаков над словами, и привычная логика ломается. Перед нами уже не просто эпитафия. Перед нами камень, который держал мелодию почти 2 тысячелетия. Чтобы понять, как он это сделал, не нужно представлять современную нотную тетрадь. У греков была другая привычка. Сначала шел текст, обычные слоги, которые можно было произнести вслух. А над ними стояли небольшие буквенные знаки. Каждый знак подсказывал высоту звука. Здесь голос поднимается, здесь опускается, здесь держится на другом тоне. Певец не видел 5 линеек, скрипичного ключа и привычных черных нот. Он видел слово, а над ним маленький маршрут для голоса. Ритм тоже не висел отдельно в воздухе. Он вытекал из языка. Долгие и краткие слоги, размер строки, сама походка фразы. Поэтому древняя запись не похожа на полную инструкцию для студийного музыканта. Она не говорит нам, каким был тембр, как быстро пели, звучал ли рядом инструмент. Но она дает главное – последовательность высот, привязанную к слогам. И тут начинается редкость.
Такие знаки обычно писали на вещах менее терпеливых, чем камень. На папирусе, восковых табличках, в учебных списках, на материалах, которые легко сжечь, стереть, выбросить. Музыка жила в людях, а не в архиве. Ее учили ухом, повторяли голосом, поправляли в исполнении. Когда школа, город или семья исчезали, исчезала и песня. Стелла Сейкела выдержала это слабое место. Каменотес не просто высек память, он случайно высек работающий ключ. У этой истории был еще один риск, уже современный. В XIX веке Уильям Митчелл Рамзи увидел Стеллу в районе Айдына возле древних трал, где античные камни давно смешались с новой жизнью. Для местных жителей это мог быть просто старый кусок мрамора. Для ученого взгляд цеплялся за другое. Над греческими словами шли значки, похожие не на украшения, а на систему. Вот здесь предмет меняет статус. Надгробие становится нотной записью, которую можно переписать, сравнить с другими знаками и попробовать спеть. Дальше путь камня был не музейной прямой дорожкой. Он переходил через частные руки, переживал переезды, попадал в чужие дома. Детали этого маршрута не во всем ясны, но главная опасность понятна без точного адреса. Вещь могла исчезнуть в любой момент. Нижний край стелы повредили, и камень с музыкой вдруг снова делается хрупким. Но песенная часть уцелела. Текст, надстрочные знаки, порядок слогов – все, что нужно, осталось на месте. Так маленькая частная память обошла царские надписи. Дворцы строили на славу, а потом разбирали на блоки. Этот памятник не обещал величия, он просто попросил не забывать. И именно поэтому сохранил то, чего не удержали большие города. Один короткий звукоряд человеческого голоса. Сегодня в Национальном музее Дании в Копенгагене эту песню можно вернуть не как фантазию на тему античности, а как аккуратное чтение надписи. Исследователь берет текст, соотносит каждый знак с древнегреческой нотацией, переносит высоты в понятный нам строй и видит маленькую мелодию. Она короткая, в ней нет оркестровой роскоши, нет длинного рассказа, нет победного жеста. Слова напоминают человеку, что жить надо светло, потому что время требует своего конца. Не железная мораль, а почти бытовая просьба не растратить день. И вот здесь скромность работает сильнее пафоса. Более древние музыкальные фрагменты известны, но часто они неполные или спорные для исполнения. Эпитафия Сейкела ценна тем, что дает законченный кусок, слова и мелодию вместе, в правильном порядке, на одном камне. Мы не слышим голос самого Сейкела, не знаем, кто первым пропел эту строку и у какой могилы стоял слушатель. Но между нами и тем человеком есть не пустота, а набор резных знаков. Дворец рассказывает, как люди строили и властвовали. Эта стела рассказывает, как один человек хотел, чтобы память произносили нараспев. Камень не просто выжил, он спел. А следующий древний предмет будет молчать совсем иначе. Самая ценная книга в этой истории уцелела не в библиотеке. Она лежала там, где книгу вроде бы уже никто не ищет, в сером слое погребального пепла. Огонь не прочитал ее. Он сделал странную работу. Почернил, скрутил, превратил в хрупкие полоски, но не отдал воздуху до конца. Северная Греция, недалеко от Фессалоник. В 1962 году археологи разбирают некрополь у Дервени, и работа сначала выглядит почти привычно. Камни, земля, следы костра, бронзовые сосуды, остатки богатого погребения. Все говорит о человеке, которого провожали не бедно и не наспех. И среди этого серого слоя вдруг попадается черное. Ни уголь от полена, ни обломок кости. Тонкие скрученные кусочки, легкие настолько, что от неосторожного движения они могли рассыпаться. В такой момент археологу важно не победно схватить находку, а замереть, потому что перед ним может быть не грязь, а текст. Позже этот черный свиток назовут папирусом из Дервени. Его датируют концом IV века до нашей эры, а сам текст, возможно, окажется еще старше. Но в первую секунду перед человеком на раскопе лежит не дата, лежит вопрос. Как книга, положенная к умершему, пережила собственный костер? Чтобы понять это, нужно отойти от музейного стекла и вернуться к обряду. Ночь или раннее утро, холм у дороги, люди стоят вокруг костра. Мы не знаем их лиц, но жест понятен. Умершего отправляют с вещами, которые что-то значили при жизни. Вино, сосуды, оружие или украшения говорят о положении громко. Свиток говорит тише, но не слабее. Книга в элитном погребении не выглядит случайной мелочью. В греческом мире она могла быть знаком образования, религиозного знания, принадлежности к кругу людей, которые спорят о богах не только у алтаря.
Ее могли положить как личную вещь, как знак статуса, как спутника для обряда. Мы не можем выбрать одну версию уверенно, и это честная часть этой находки. Важно помнить, античная книга не хлопала обложкой. Это был свиток. Стебель папируса резали на тонкие полосы, укладывали слоями, прижимали, сушили и сглаживали. Листы склеивали в длинную ленту, а текст писали столбцами. Читатель не листал, а разматывал и снова сматывал рулон, понемногу открывая перед глазами очередной участок. Такая вещь прекрасно подходит рукам и плохо подходит векам. Влага поднимает волокна, плесень ест органику, насекомым тоже не нужно приглашение. В обычной греческой земле папирус почти не имеет шанса, поэтому находка у Дервени странна дважды. Свиток попал в огонь, и именно огонь убрал из него то, что обычно нужно плесени и жукам. И вот здесь привычная логика ломается. Мы привыкли думать, сгорело, значит пропало. Для папируса это почти всегда правда. Но иногда огонь работает не как убийца, а как грубый консервант. Если жара есть, а кислорода мало, растительные волокна не вспыхивают до белой золы. Они темнеют, теряют воду, превращаются в углеродистую корку. Пища для микробов становится для них почти бесполезной. На погребальном костре у Дервени, судя по состоянию находки, открылся именно такой узкий промежуток. Слишком слабый жар, и свиток сгнил бы в земле. Слишком сильный, и от него осталась бы пыль. А тут пепел и обвалившиеся остатки костра закрыли папирус, как крышка закрывает угли. Неаккуратно, не специально, но достаточно. Потом началась вторая опасность. Обугленный папирус может пережить века и погибнуть от пальца. Черные слои похожи на тонкую шелуху. Их нельзя раскрыть как письмо из ящика. Каждый фрагмент приходится уговаривать, отделять, фиксировать, смотреть по цветам. На светлом столе музея эти полоски выглядят почти невозможными, вроде мусор после костра, а на нем идут греческие буквы. Вот почему обугливание иногда спасает документ лучше, чем бережное хранение. Полка требует сухости, тишины, защиты от насекомых и людей. Погребальный пепел случайно дал свитку все сразу: темноту, сухость, углерод и покой. И вот награда за всю эту случайную химию. Свиток оказался не хозяйственной запиской и не надписью для могилы. Перед нами древний греческий текст, который разбирает священную поэму, связанную с орфической традицией. Автор идет по строкам и объясняет, что за словами о богах скрыт другой смысл. Зевс, рождение мира, имена божеств, обряды, трудные и важные знания. Все это он пытается истолковать через рассуждение. Для нас это редкий доступ к разговору, который обычно не слышен. Религия здесь не отделена от философии чистой стеной. Поэтический гимн читают как загадку, а потом разбирают почти как ученый текст. Так выглядит ранняя привычка комментировать. Взять авторитетные строки, остановиться на слове и спорить, что оно на самом деле значит. Поэтому папирус из Дервени ценен не только возрастом. Да, его называют одним из древнейших сохранившихся греческих рукописных текстов Европы, и позже он вошел в реестр ЮНЕСКО «Память мира». Но главная сила в другом. Один обугленный рулон соединяет похороны, возможную личную вещь образованного человека, особые религиозные стихи и философию, которая еще не прячется в учебниках. Кто-то положил свиток рядом с умершим, может быть из уважения, может быть по правилу обряда, может быть потому, что эта книга была слишком личной, чтобы оставить ее живым. Этот жест должен был закончиться пеплом, а закончился тем, что через многие века на музейном столе появились черные полоски с буквами. Книга выжила не вопреки огню, она выжила потому, что огонь остановился вовремя. Следующее древнее творение тоже переживет своих мастеров, но уже совсем другим способом. Самое нервное место этого тоннеля находится не у входа и не у выхода. Оно спрятано глубоко под Известняковой горой, там, где две темные выработки шли навстречу друг другу и не видели ничего, кроме камня перед лицом. С одной стороны били кирками люди из города, с другой, почти за километр, такие же люди вели ход от источника. Если линия уйдет чуть в сторону, они пройдут мимо, и тогда под Самосом останутся два мертвых коридора, два дорогих тупика и очень много усталых рук. Просто удержите эту картину. 6 век до нашей эры, остров в Эгейском море, масло в лампе коптит, воздух тяжелый, на стенах свежие зарубки. Наверху живет город, которому нужна вода. Некрасивая идея, не памятник для потомков, а вода каждый день. Пить, мыть, кормить мастерские, выдерживать жару. Открытый источник за стенами в мирное время удобен. Во время осады он превращается в слабое место. При Поликрате Самос был богатым и опасным игроком. У него были корабли, деньги, враги и вкус к большим работам.
Подземный водопровод решал простую и жесткую задачу – спрятать путь воды так, чтобы враг не мог легко его перекрыть. В 50-й главе нашего выпуска это не просто чудо древних, это производственный риск, растянутый в камне на годы. Снаружи задача выглядит почти нагло. Нужно взять точку у источника, точку у города и провести между ними линию через гору, которую нельзя просветить, открыть и проверить изнутри. Сам ход тянется немного больше километра, и это не мягкая земля, а известняк. Современный человек сразу тянется к лазеру, теодолиту, карте с координатами. У Евпалина из Мегары такого набора не было, но у него были колышки, мерные шнуры, отвесы, знание углов и команда, которая могла переносить линию по земле шаг за шагом. Античная геодезия была не магией. Инженер обходил склон, ставил метки, ловил направление по простым визирам, сравнивал расстояние, строил прямые углы там, где гора мешала видеть цель. Ошибка на поверхности потом умножалась под землей. Один неверный поворот наверху превращался в метры лишнего камня в середине массива. Есть еще одна хитрость, о которой легко забыть. Тоннель для людей почти горизонтален. Так удобнее рубить, выносить обломки и не тонуть в грязи. А в воде нужен уклон. Слишком малый, и она лениво застаивается. Слишком сильный, и поток бьет по трубам, тащит песок, ломает то, что должно служить годами. Поэтому сбоку в проходе прорезали нижний канал для керамических труб. Рабочий мог идти по сухому проходу, а вода шла ниже, по своей тонкой расчетной линии. Вот почему этот водопровод труднее, чем просто дыра в горе. Внутри расчет быстро становился физической работой. Камень не слушался чертежа, его били железом кусок за куском при свете маленьких ламп. После каждого короткого продвижения надо было вынести щебень, проверить направление, снова поставить отметку на стене. В узком ходе человеку негде размахнуться. Пыль садилась на кожу, дым ел глаза, а впереди всегда была одна и та же плоскость скалы. Пробивать с двух сторон было смело, но разумно. Так работа шла быстрее, и город раньше получал воду. Цена скорости была страшной. Две бригады превращались в два отдельных мира. Они не могли увидеть друг друга, не могли просто крикнуть через гору и поправить курс. Им оставалось верить в метки на поверхности и в линии, нанесенные в темноте. И вот здесь становится неуютно. Судя по трассе тоннеля, строители не шли идеальной прямой. Где-то приходилось обходить плохой камень, где-то направление поправляли заранее, словно расширяли шанс встречи. Это не похоже на удачную прогулку. Это похоже на инженера, который понимает, промах может быть не красивой легендой, а концом денег, приказа и репутации. Кульминация здесь очень тихая. Ее легко представить. Не обвал, не битва, а глухой ответ из камня. Один удар кирки, другой, и вдруг стена впереди звучит иначе. Воздух просачивается через трещину. С другой стороны тоже работают. Когда два хода сошлись, они встретились не как идеально нарисованные линии на доске. Им понадобились поправки и короткие повороты, но главное случилось. Гора больше не разделяла людей, которые все это время шли друг другу навстречу вслепую. После встречи тоннель еще не становился водопроводом сам по себе. Нужно было довести канал, уложить трубы, сохранить уклон, защитить воду от грязи и обвалов. Самая эффектная часть работы уже произошла под горой, но самое полезное начиналось потом. Тонкая линия воды должна была каждый день идти к Самосу без праздника и зрителей. Эта разница важна. Древние большие сооружения часто показывают нам как набор загадок, как подняли, как вырезали, как угадали. Но тоннель Евпалина плохо укладывается в слово «угадали». Здесь виден заказ власти, страх осады, разведка местности, счет ошибок и рабочая дисциплина. Видны люди, которые день за днем уходили в темный известняк и выносили из него не славу, а корзины камня. Геродот позже запомнил Самосский тоннель среди самых удивительных работ острова. И это понятно. Он пережил Поликрата, тех, кто держал шнуры на склоне, тех, кто точил железо для кирок. Сегодня в этом ходе все еще можно увидеть следы ударов и нижний канал, где вода шла ниже человеческих ног. Не мифический механизм, не подарок богов. Просто расчет, который выдержал гору. И, пожалуй, именно поэтому он цепляет сильнее многих дворцов. Дворец говорит: здесь была власть. Этот темный водопровод говорит тише. Здесь люди боялись ошибиться и все равно сделали работу. Дальше в выпуске будет другое древнее творение, но эту тонкую линию воды под Самосом трудно забыть. Иногда могилу спасает не охрана, а взломщик.
На Алтае грабители прорубили ход в курган, забрали то, что считали ценным, и оставили после себя щель. Через нее внутрь пошла вода. Потом ударил мороз, вода стала льдом, и преступная лазейка превратилась в холодильную камеру на 2500 лет. Странно звучит, но именно так разграбленная могила сохранила ткань лучше, чем аккуратно закрытая гробница могла бы ее сохранить. Когда археологи под руководством Сергея Руденко добрались до 5-го Пазырыкского кургана в 1949 году, они не входили в нетронутую сокровищницу. Они шли в место, где уже кто-то рылся. И все равно под мёрзлой коркой их ждал предмет почти невозможный для степи. Красно-коричневый ворсовый ковер с оленями, всадниками и четким ритмом бордюров. Обычно ткань исчезает первой. Ее съедает сырость, воздух, плесень, мелкая жизнь в грунте. Здесь все пошло наоборот. Взлом открыл путь в воде, вода привела лед, лед остановил плесень, насекомых и распад. И наш 51-й предмет начинается не с мастерской ткача, а с чужой ошибки в мёрзлой земле. Теперь важно отмотать назад, к тому дню, когда курган еще не был археологией. Вождя или знатного человека Пазырыкского круга хоронили не как одинокое тело в яме. Для него в земле собирали деревянную камеру из тяжелых бревен, почти маленький дом без окон. Рядом клали вещи, которые говорили о статусе: конскую упряжь, войлок, мех, сосуды, одежду, узорные ткани. Лошади тоже становились частью обряда. Для степной элиты это был язык власти, понятный без надписей. Ковер в такой камере не был просто уютной вещью для пола. Он показывал, что у хозяина были доступ, связи и люди, способные платить за долгую работу. Ворсовое ткачество не делается на бегу. Нити основы натянуты, поперечная нить держит ряд, а маленькие узлы один за другим создают мягкую поверхность. Потом концы подрезают, и из 1000 одинаковых движений рождается рисунок. Но после похорон все должно было медленно погибнуть. Дерево трескается, кожа распадается, шерсть превращается в темную кашу. А затем пришли грабители. Они искали металл, украшения, все, что можно вынести быстро. Текстиль для них не был главным призом. Они ушли, но оставили открытый канал. И вот эта почти бытовая недоделка стала поворотом всей истории. Курган снаружи кажется глухим и неподвижным, но внутри после взлома началась тихая физика. Летом талая вода просачивалась в камеру через грабительский ход. Осенью она задерживалась среди бревен, ткани и земли. Зимой Алтай промораживал все до жесткого блока. Каменная насыпь сверху работала как крышка термоса. Холод вошел и не спешил уходить. Так в погребении возникла вечная мерзлота в миниатюре. Не волшебство, просто мало воздуха, мало тепла, мало шансов для бактерий и насекомых. Когда экспедиция Руденко вскрывала 5-й курган, археологи встретили не сухой склеп, а ледяную пробку. Ее приходилось рубить, оттаивать, освобождать предметы осторожно, будто они не из земли, а из сломанного морозильника. Из льда выходили деревянные детали, кожа, войлок, сбруя, предметы конского снаряжения. И среди этого появился ковер. Не новый, конечно, потемневший, раненый временем, но все еще читаемый. На нем можно было различить строй оленей, фигуры всадников, рамки узора. В эту секунду находка перестала быть просто вещью из богатой могилы. Она стала доказательством. Органика может пережить века, если случайно убрать из нее тепло, воздух и гниение. Пазырыкский ковер часто называют самым древним сохранившимся ворсовым ковром. И это звучит как музейная табличка. Но табличка слишком мала для этой истории. Почти 2-метровая шерстяная вещь задает простой вопрос. Кто умел делать такую работу в мире, который мы по привычке представляем только верхом на коне? В узоре нет случайной лохматости. Там дисциплина мастерской. Центральное поле, бордюры, повторяющиеся животные, всадники, мелкие узлы, продуманная палитра. Если смотреть близко, видно не только зверей, а счет работы. Узел за узлом, ряд за рядом. И тут степь становится сложнее. Пазырыкские люди были кочевниками, но кочевник не значит бедный на ремесло и вкус. Степной мир был дорогой, между горными долинами, Ираном, Средней Азией и дальними мастерскими. Одни исследователи видят в ковре чужие, близкие к ахеменидскому кругу мотивы. Другие допускают местную работу по общему степному языку орнамента. Точная мастерская до сих пор спорна, и это честнее сказать прямо.
Зато ясно другое. Элита Пазарыка жила среди вещей, которые требовали времени, обмена и специалистов. Теперь ковер лежит в Эрмитаже, на музейном столе, уже не в ледяной камере. Его спасли не благочестие и не замок. Его спасли вода, мороз и небрежность грабителей. Дверь сломали, ковер выжил. Дальше будет вещь, которой тоже будто бы нельзя было уцелеть. Внутри горы работают 2 бригады, и ни одна не видит цели. Одни рубят известняк с северного склона, другие с южного. Между ними темная толща камня, жар ламп, пыль во рту и линия, которой в природе не существует. Если эта линия уйдет всего на несколько ладоней, Самос получит не водопровод, а 2 дорогих тупика. Вот почему эта глава начинается не с победы инженера, а с очень неприятной ставки. В VI веке до нашей эры город на Самосе растет, богатеет и боится. У гавани стоят корабли, на холмах видны стены и святилища, но самая хрупкая вещь здесь ни камень и ни золото – это вода. Она приходит из источника за горой, а все, что лежит снаружи стен, во время осады легко перерезать. Открытый канал красив на плане, но для врага он почти приглашение. Нашел, разбил, замутил воду, и город начинает считать кувшины. При Поликрате правители с большими замыслами и не меньшими страхами выбирают путь, который звучит странно даже сейчас. Не обойти гору, не поднять воду насосами, пробить гору насквозь и спрятать водовод внутри. Работу связывают с Евполином из Мегары. Его задача была почти жестокой – заставить воду течь сама, но провести людей туда, где ни один человек не мог сверить направление глазами. В камне нужно было довериться геометрии. Самое коварное здесь в том, что тоннель Евполина часто путают с самой водяной трубой. Большая штольня была не трубой, а проходом для людей. По ней могли идти рабочие, выносить камень, чинить систему. Настоящая вода шла ниже, в узком канале с глиняными трубами. Местами этот канал опускался глубже пола, будто в полу вырезали еще одну маленькую шахту. Это была важная свобода. Проход можно было вести так, чтобы люди вообще встретились внутри горы, а точный путь воды потом выправлять отдельной прорезью. Так решалась главная просьба города – без насосов. Вода должна была сама уйти от источника к Самосу, значит, весь путь держался на уклоне. Слишком ровно, и поток слабеет. Слишком круто, и он бьет по трубам, размывает стыки, приносит лишнюю беду. Инженеру нужно было не просто попасть в гору, а сохранить высоту для спокойного самотека. Как именно Евполин выносил линию на склон, спорят до сих пор, но общий принцип понятен. Снаружи можно мерить, ставить створы, ловить направление по веревке, отвесу и простым углам. Внутри остается только следовать выбранной линии, снова и снова проверяя стену перед собой. Ошибка вначале выглядит смешной. Палец, ладонь, небольшой поворот. Но через сотни шагов эта мелочь превращается в расстояние, которое киркой уже не объяснишь. Чем глубже бригады уходили в гору, тем меньше у них оставалось права на самоуверенность. Снаружи можно спорить над отметками, под землей спорит только камень. Кирка входит, слышится сухой удар. Рабочий отступает, другой подносит лампу, на стене остается рубец. Так метр за метром вырастает проход длиной чуть больше километра. И здесь важен не миф о человеке, который вообще не ошибся. Гораздо интереснее другое. Проект будто заранее понимал, что ошибка придет. В районе встречи галереи не похоже на 2 идеальные прямые, уткнувшиеся нос в нос. Там есть повороты и смещения. Это похоже на осторожный поиск. Если одна линия могла пройти мимо другой, ее заставляли пересекать возможную зону промаха, а не ждать чуда в одной точке. Вертикаль тоже не была пустяком. 2 бригады могли встретиться, но водяной канал все равно должен был лечь на свой тихий уклон. Поэтому проход и труба решали разные задачи. Люди искали друг друга в камне, а вода позже получала собственную линию ниже пола. Вот здесь становится неуютно. Люди внизу не видели карту целиком. Они видели мокрый камень, свет лампы и следующий удар. Где-то впереди шла другая бригада, такая же слепая. В какой-то день звук в стене мог измениться, стать тоньше, ближе. Камень осыпался, пыль пошла в лицо, и темная щель вдруг стала не концом работы, а доказательством расчета. 2 дорогих тупика превратились в один проход, и только после этого узкая труба получила шанс поить город. Когда система заработала, ее сила была почти незаметной. Вода не грохотала и не вращала колеса. Она просто шла под горой по трубе в узком канале, а рядом оставалась штольня, где человек мог пройти и понять, что сломалось. Для города это значило больше, чем удобство. В осаду источник уже нельзя было так просто отрезать одним набегом.
Позже Геродот выделил этот самосский тоннель среди самых удивительных работ острова и сохранил имя Евпалина из Мегары. Но на месте лучше запоминается не имя, а почерк. Следы инструмента на известняке, неровности около встречи, глубокая прорезь для водяной линии. Это не выглядит как магия, скорее как длинное упрямство, разложенное на углы, уровни и ежедневные удары по камню. Сегодня тоннель входит в археологический ландшафт Пифагориона и Герайона, охраняемый ЮНЕСКО. Он пережил правителя, строителей и саму причину, из-за которой его прятали. Городская жажда, страх осады и геометрия сошлись в одном темном коридоре. И теперь, когда смотришь на этот узкий путь, мысль простая. Самос не просто провел воду, он спрятал свое слабое место внутри горы. А следующая древняя работа снова напомнит, что иногда самое прочное начинается с очень практичного страха. Самое узнаваемое место Мохенджо-Даро не тронный зал и не храм с богом, это пустой бассейн. Кирпичная чаша на поднятой платформе, прямоугольная, строгая почти до скуки. Над руинами дрожит жар, ступени уходят вниз, а в черных швах между кирпичами видно упрямое желание не дать воде сбежать. И вот вопрос, почему город без несомненных дворцов, царских статуй и победных рельефов вложил столько труда в резервуар для воды? Примерно за 2500 лет до нашей эры Мохенджо-Даро был одним из больших городов цивилизации Инда. У него были прямые улицы, кварталы, мастерские, колодцы и стоки. Были печати со знаками, но эти знаки мы до сих пор не прочитали. Не знаем имен правителей, не слышим законов. Зато видим, как они клали кирпич. Великая купальня не огромна по меркам империй, примерно 12 на 7 метров, глубина чуть больше 2. Но попробуйте удержать в земле чистую воду без современных герметиков. Маленькая щель становится постоянной течью. Кирпич набирает влагу, раствор слабеет, стена сдаёт. Здесь вода была не украшением, а главным испытанием. Ступени идут с двух коротких сторон. Вокруг лежали помещения и проходы. На первый взгляд место пустое, на второй слишком продуманное, чтобы быть случайным. У этой чаши нет лица царя, зато есть дисциплина, и она пережила тех, кто в нее спускался. Если подойти ближе, главная драма купальни прячется не в размере, а в шве. Кирпич цвета сухой меди здесь обожженный, а не просто высушенный на солнце. Значит, кто-то тратил топливо, следил за печами, добивался одинаковой прочности. Это уже не случайная кладка у дома, это городская привычка делать вещи по мерке. В цивилизации Инда кирпич часто держал пропорцию 1 к 2 к 4. Толщина, ширина и длина складывались в систему. Такой кирпич легче считать, перевязывать в стене и заменять при ремонте. Внутри купальни кирпичи сидели на гипсовом растворе, а рядом с водой появляется черная деталь этой истории – битум. Следы в швах и закладкой говорят о гидроизоляции, о попытке запереть микротрещины до того, как они станут течью. Битум надо было найти, привезти, разогреть, нанести без спешки. Иначе он не спасает, а только делает вид. Вот почему бассейн важен. Он показывает не чудо, а цепочку. Кирпичник обжигает одинаковые блоки, каменщик кладет их ровно, мастер проверяет уклон и стык. Кто-то решает, где пройдет слой битума. Ошибка одного человека потом видна всем. Вода уходит, пол темнеет, кирпич крошится. В сухом городе это не мелочь. Купальня держалась не на тайной мудрости, а на повторяемом ремесле. И такая повторяемость переживает царские имена лучше каменных портретов. Но бассейн работает только тогда, когда вокруг него есть люди. Не в день открытия, а позже, когда вода мутнеет, на ступенях остается грязь, а слив просит, чтобы его прочистили. Рядом с купальней был колодец, и вода могла попадать в чашу оттуда. Выпускали ее через отдельный сток, чтобы грязная вода уходила, а не возвращалась к стенам. Дно слегка вело поток к сливу. Простая мысль, но за ней стоит весь город. Мохенджо-Даро странно современен там, где мы ждем древней небрежности. Во многих домах были маленькие площадки для мытья, от них вода уходила в дренажи. Вдоль улиц тянулись закрытые стоки, их нужно было чистить, иначе порядок быстро превращался бы в запах и грязь. И вот здесь спор о ритуале становится слишком узким. Да, Великая купальня могла служить очищению или церемонии. Масштаб, изолированность и контроль воды к этому подталкивают. Но даже если это был ритуал, он начинался с очень земных вещей. Ведра, щетки, крышки стока, очередности, запрета тащить грязь туда, где вода должна оставаться чистой. Общественная вода требует общественного поведения.
Кто-то приносил ее, кто-то выпускал, кто-то отвечал за кирпичи, которые нельзя было расколоть. Мы не можем прочитать их письменность, но можем прочитать привычку. В этом городе порядок шел не только от власти сверху. Он шел по уклону пола, по крытому каналу, по руке мастера, который не оставил щель. Когда раскопщики 20 века добрались до этой части Мохенджо-Даро, они нашли не надпись с объяснением, а упрямую инженерию. В отчете Джона Маршалла, вышедшем в 1931 году, а затем в работах Эрнеста Маккея, купальня стала одним из главных входов в цивилизацию Инда. Не царская биография, не битва, а пустая кирпичная ванна. Мы привыкли узнавать древний мир по лицам правителей, но здесь лица молчат или просто не найдены. Зато резервуар говорит через то, что его можно было чинить. Через стандартный кирпич, гипс, битум и воду, которую можно было впустить и выпустить, не заливая соседний квартал. Сегодня Великая купальня снова сухая. Ее берегут уже другие люди, потому что жара, соли в грунте, влага и сезонные дожди разбирают кирпич не хуже времени. Парадокс жесткий. Сооружение, созданное для воды, нельзя просто снова наполнить ради красивого кадра. Тогда начнется та же медленная проверка швов, только теперь у нас меньше права на ошибку. Поэтому она стоит пустой, и эта пустота работает лучше любой статуи. Она показывает город, где общая жизнь зависела от невидимых правил, одинакового кирпича, чистого стока, вовремя закрытой щели. Письменность Инда пока молчит, бассейн отвечает за нее кирпичом. Имена исчезли, швы остались. А дальше посмотрим, какое еще древнее творение сумело пережить своих мастеров без единого объяснения от них самих. Текст у самой дороги обычно делают для читателя. Табличку ставят на уровне глаз, указатели разворачивают к путнику. А в Западном Иране есть надпись, которую видели караваны, солдаты и торговцы, но прочитать с земли почти не могли. Она висит на известняковой стене примерно в 100 метров над дорогой, так что шея устает раньше, чем глаз разбирает хоть один клин. Снизу виден царь, длинный лук, тело поверженного врага под его ногой и цепочка людей со связанными руками. Все ясно и совсем не ясно одновременно. Ты понимаешь, что власть что-то сказала, но что именно, остается наверху. Это Бехистун, скала над старой дорогой между Месопотамией и Иранским Нагорьем. В конце VI века до нашей эры Дарий I велел вырезать здесь огромную царскую версию событий. Не в дворцовом архиве, не на переносной плите, а на камне, к которому трудно подойти. И вот в этом странность. Надпись стояла у маршрута, по которому шла империя, но была сделана почти недосягаемой. Возможно, удобный уступ после работы даже уничтожили или оставили таким опасным, чтобы чужая рука не исправила текст. Получается, камень работал не как объявление на рынке, он работал как утверждение. «Смотри, здесь говорит царь», а спорить с ним неудобно даже физически. Дарий начинал правление не с парадного покоя. Перед ним была огромная держава, где новости ехали неделями, а слух часто прибывал быстрее приказа. Умер Камбис, прежний царь. На троне оказался человек, которого Дарий назвал самозванцем Гауматой. Мы слышим эту историю в основном из голоса победителя, и это важно держать в голове. Но для самого Дария важнее было другое. Провинции должны были поверить, что он не захватчик, а законный царь. Поэтому Бехистун устроен как каменная сцена суда. Дарий стоит выше всех, спокойно, с луком в руке. Под ногой лежит побежденный противник. Перед царем тянется ряд связанных мятежных правителей, каждый уже лишён движения и выбора. Над ними крылатый знак божественной поддержки, а рядом длинный текст объясняет, почему все это справедливо. Логика простая и жесткая. Ахура Мазда дал власть Дарию, враги врали, царь их победил. Но это не просто рассказ о битвах, это инструкция для империи. Если где-то далеко кто-то снова назовет себя царем, Бехистун уже показывает, чем кончится такая фраза. И тут высота начинает работать как часть сообщения. Пленники рядом с царем видны всем, а слова доступны только тем, кто способен добраться, переписать и передать их дальше. Так имперская пропаганда делила зрителей. Большинству хватало изображения, писцам доставался текст. Главная ирония в том, что Дарий, защищая свою власть, случайно оставил учебник для людей, которые родятся через 2 с лишним тысячи лет.
Текст на скале был дан в 3 языковых версиях – древнеперсидской, эламской и вавилонской. Для ахеменидов это было нормально. Империя говорила разными языками, и царский приказ должен был пройти по разным канцеляриям, храмам и городам. Но для ученых это стало подарком. Если одна часть повторяет смысл другой, можно ловить совпадения. Вот имя Дария, вот имя его отца, вот слово «царь». Вот названия стран и врагов, которые снова и снова стоят рядом с одинаковыми знаками. Древнеперсидская клинопись оказалась самой удобной дверью. Знаков меньше, многие передают звук или слог, а между словами есть разделители. Эламская и вавилонская версии были тяжелее. Там клинья могли обозначать слоги, целые слова и старые условные знаки, а один знак менял чтение по месту. Но параллельный текст заставлял хаос сужаться. Сначала ты не читаешь, а узнаешь повтор. Потом повтор превращается в имя. Потом имя помогает прочитать глагол. И вдруг царская бравада становится таблицей соответствий. Дарий хотел доказать, что его мятежники лгали, а вышло так, что именно его повторенная многоязычная фраза помогла снова услышать языки, которые давно молчали. Оставалась самая земная проблема. Чтобы разгадать Бехистун, его надо было сначала переписать. Через много веков к скале подошел Генри Кресвик Роулинсон, британский офицер с тетрадью, веревками и очень неудобной задачей. С земли клинья сливались в шероховатую полосу. Подняться к ним значило прижаться к известняку, искать опору сапогом и помнить, что дорога внизу не остановит падение. Иногда помогали лестницы и местные проводники, иногда приходилось работать почти на весу. Никакой романтики в эту минуту нет, только камень перед лицом, пыль в пальцах и знак, который нельзя перепутать с соседним. Роулинсон не был единственным человеком, двигавшим расшифровку, но его бехистунские копии дали ученым то, без чего спор оставался бы гаданием – большой проверяемый параллельный текст. После этого клинопись перестала быть узором для витрин. Из нее начали выходить царские надписи, хозяйственные записи, договоры, письма, хроники Вавилона и Ассирии. И вот здесь Бехистун делает последний поворот. Дарий поднял текст на скалу, чтобы закрепить свою правду выше дороги. Спустя 2 с лишним тысячи лет люди полезли туда не для поклонения, а за буквами. Имперская пропаганда стала ключом к чужим языкам. Камень не стал удобнее, просто читатель оказался упрямее. А дальше в нашем пути снова появится древняя вещь, которая пережила своих хозяев, но Бехистун уже оставил главный урок. Иногда власть прячет текст на высоте, а будущее все равно приносит веревку. В Афинах право судить могло начаться с очень странного жеста. Гражданин брал бронзовую табличку со своим именем и вставлял ее в узкую щель каменной плиты. Потом все смотрели не на самого уважаемого оратора, не на старейшину и не на богатого соседа. Они ждали цвет маленького шара. Белый известняк, бронза, пыль под сандалиями. И от этой почти бытовой сцены зависело, кто сегодня будет слушать спор, обвинение, жалобу, а иногда решать судьбу человека. Если бы такая плита лежала в углу мастерской, ее легко приняли бы за строительный обломок. Но утром у суда она становилась границей между личной просьбой и гражданским долгом. Неловкая мысль, правда? Демократия, которую мы привыкли представлять как речи на площади, здесь выглядит как предмет на столе. Грубый, тяжелый, с рядами прорезей. Эта вещь называлась клеротерион. У Афин была простая и опасная проблема. Суд нельзя оставлять тем, кого легко вычислить заранее. Если противник знает, кто будет сидеть в коллегии, он может зайти вечером, пообещать услугу, напомнить о родне, надавить через друзей. Город ответил не красивой речью, а процедурой. Ты приходишь утром, твоя табличка попадает в камень. Дальше решает очередь и случай. Не звучит возвышенно, зато плохо подходит для тайных договоренностей. Утро у афинского суда начиналось задолго до споров. Мужчины-граждане, которые имели право служить присяжными, приносили свои пинакии, маленькие бронзовые удостоверения. На них выбивали имя, имя отца и дем, то есть местную общину внутри Аттики. Это не была безликая масса. Каждый кусочек бронзы говорил: вот конкретный гражданин, и сегодня он готов судить. Дальше начиналась сортировка. Граждан делили по 10 филам, большим политическим группам города, чтобы суд не собирался из одной тесной компании. Таблички ложились в строгий порядок и уходили в прорези клеротериона, ряд за рядом. Для нас это похоже на медленную бюрократию. Для них это была защита от слишком быстрых знакомств.
Сама плита была почти грубой, никаких шестеренок, никакой магии, только известняк, узкие щели и боковой канал, по которому могли идти светлые и темные шарики. Служитель выпускал их один за другим, и каждый шар отвечал за очередной ряд табличек. Один цвет означал «эти люди проходят», другой цвет говорил «сегодня вы свободны». Так камень не выбирал мудрейших, он делал другое, он обрывал возможность заранее собрать нужных людей в нужной комнате. Вот здесь и прячется главная странность. Афиняне не считали случайность заменой закону, они делали ее частью закона. Перед нами не лотерея ради игры, а способ отнять у богатых семей и политических приятелей самое ценное оружие – уверенность. Можно подкупить человека, если знаешь его имя. Труднее подкупить группу, которая появится только утром. Еще труднее, если эта группа большая, разделена по филам, а потом может получить конкретный суд через новую жеребьевку. Важная деталь. Цвет шарика не решал, кто прав в деле. Он решал только, кто вообще получит право слушать это дело. Судебная коллегия в Афинах нередко насчитывала сотни граждан, и это важно. Чем больше людей, тем хуже работает разговор за закрытой дверью. Конечно, процедура не делала город честным навсегда. Афины знали интриги, давление, громкие речи и обиду проигравших. Но клеротерион менял цену сговора. Чтобы купить решение, мало было понравиться одному судье. Нужно было угадать утро, цвет, ряд, состав и распределение дел. Это уже совсем другая задача. И вот почему древняя демократия доверяла не лучшим людям, а хорошо настроенной случайности. Лучший человек мог быть чьим-то родственником, случайность родственников не узнавала. Сегодня фрагменты таких плит выглядят тихо, почти скромно. В музее Афинской агоры клеротерион не давит размерами, как храмовая колонна. Он скорее похож на вещь из рабочей комнаты. Камень с прорезями, где когда-то стояли бронзовые имена. Но именно в этом и сила. Афинская демократия была не только площадью, голосом и спором. Она была еще и утренней очередью, проверкой табличек, рукой служителя у бокового канала, мягким светом аттики на пыльном полу суда. Важно не делать из этого сказку. Такая машина не спасала от ошибок и не превращала каждого присяжного в мудреца. Она просто заставляла власть проходить через понятный порядок, где личная просьба спотыкалась о каменную щель. Строители ушли, суды исчезли, бронзовые пинаки лежат за стеклом, а каменная плита все еще объясняет страх, который был у свободного города перед своими же гражданами. Слишком много власти не должно собираться в знакомых руках. Когда людям опасно доверять выбор знакомым лицам, они придумывают процедуру, которую трудно уговорить. В Афинах закон иногда начинался с таблички в камне и шарика, падающего по каналу. А дальше мы уйдем к другой древней вещи, которая тоже пережила руки, для которых была сделана. Самое странное место, где можно найти книгу, это не библиотека и не тайник. Это куча погребального пепла. На севере Греции, рядом с Салониками, археологи расчищали македонскую гробницу и заметили среди золы предмет, похожий на обломок черного древесного угля. Его легко было принять за мусор от костра, только форма выдавала другое – тонкие слои, когда-то свернутые в рулон. Одна из древнейших европейских книг дошла до нас не вопреки пожару, а благодаря ему. Ее не сожгли до конца, ее превратили в хрупкий черный уголь. Обычно у папируса в греческой земле почти нет шансов. Это не камень, не бронза и не обожженная глина. Это растительные волокна, нарезанные, уложенные крест-накрест, склеенные и высушенные. В сухой пустыне Египта такой лист может пережить века. В почве Македонии, где есть влага, воздух, корни и микробы, он становится едой. Его тихо разбирают грибки и бактерии, пока от текста не остается ничего. Поэтому находка в Дервене в 1962 году выглядела почти неправильной. Погребальный костер должен был быть концом книги, но именно этот огонь сделал то, чего не смогла бы сделать обычная могила. Он остановил гниение раньше, чем земля успела начать свою работу. Важная деталь здесь не в том, что книга попала в огонь, важно, как именно она горела. Если папирус лежит в открытом пламени и к нему свободно идет кислород, от него быстро остается легкая серая зола. Если его просто положить в сырую землю, он сгниет. Дервене дал третий вариант, очень неудобный для рук, но спасительный для волокон. Во время погребального обряда жар был сильным, а доступ воздуха местами ограниченным. Под слоем золы и обуглившихся остатков рулон не столько пылал, сколько медленно чернел. Из волокон уходила вода, разрушались мягкие растительные вещества, а прочный углеродный каркас оставался.
Это не бессмертие, это аварийная защита через огонь. Получился предмет, который уже нельзя назвать нормальной книгой. Он был черным, ломким и опасно легким. Любое движение могло раскрошить край, а любое желание развернуть свиток грозило потерять сразу несколько строк. И вот здесь становится неуютно. Огонь спас папирус от почвы, но оставил людям почти нерешаемую задачу. Как прочитать книгу, которая выжила ценой собственной формы? После раскопок началась вторая, более тихая опасность. Свиток можно было потерять уже не в земле, а на столе реставратора. Обугленный папирус не раскрывается, как старое письмо. Он слоится, трескается и крошится там, где обычный лист просто сгибается. Сердце просит развернуть его сразу. Разум говорит: не тронь. К работе привлекли Антона Факельмана, опытного реставратора папирусов из Вены. Его задача звучала почти жестоко – отделить черные слои так, чтобы они не превратились в пыль. Не было красивого жеста, после которого древний текст лег на стол целым полотном. Были мелкие фрагменты, стекло, свет, тонкие инструменты и много терпения. Каждый кусок нужно было расправить, закрепить и не перепутать с соседним. А потом выяснилось, что сохранить лист мало, его еще надо увидеть. Чернила на древнегреческих папирусах часто делали на основе сажи, и после обугливания страница стала почти такого же цвета, как буквы – черная на черном. Под обычной лампой строка могла исчезать, стоило чуть изменить угол. Поэтому в ход пошли фотографии, особый свет, сравнение штрихов и долгая работа глаз. Чтение здесь было не вдохновенным открытием, а медленным возвращением букв туда, где глаз снова мог их различить. Когда строки начали складываться, стало ясно, что перед исследователями не хозяйственная записка и не список даров для могилы. В черном свитке оказался греческий текст, который разбирает древнее священное стихотворение, связанное с орфическими представлениями. Автор спорит с мифом как философ, объясняет богов, обряды и скрытый смысл слов через устройство мира. Для нас это редкий момент, когда религиозный текст, философская привычка думать и материальная книга лежат в одной витрине. Именно поэтому папирус из Дервени важен не только для тех, кто изучает Грецию. Его часто называют древнейшей сохранившейся европейской книгой. Слово «книга» здесь не значит переплет с обложкой. Это свиток, но он уже выполнял ту же работу. Держал длинный текст в порядке и позволял возвращаться к нему. Его читали, толковали, с ним спорили. И все это сохранилось не в мраморе, а в растительном листе, который должен был исчезнуть первым. Сегодня фрагменты хранятся в археологическом музее Салоник под стеклом и холодным светом. Перед посетителем не блестящий клад, а темные куски, на которых строки видны почти упрямством глаза. Но это и есть главный поворот. Самый слабый материал выжил, потому что на короткое время оказался между пламенем и пеплом. Книга из Дервени пережила своих создателей не как папирус. Она выжила потому, что вовремя стала углем. А дальше нас ждет предмет, у которого был совсем другой способ не исчезнуть. В сухой земле ковер умирает тихо. Сначала сдается ворс, потом основа, потом от дорогой вещи остается пятно, которое даже опытный глаз может не заметить. А здесь все пошло наоборот. Кто-то в древности взломал алтайский курган, пролез в погребальную камеру, забрал то, что считал самым нужным, и ушел. Следом внутрь попала вода, она замерзла, и через много веков это ограбление оказалось почти услугой реставратора. Странно, да? Но именно так начинается история пазырыкского ковра. Не с музейной витрины, а с поврежденной могилы, с камня, дерева и синего алтайского холода. В 1949 году экспедиция Сергея Руденко вскрывала 5-й пазырыкский курган в горах Алтая и ждала обычной тяжелой работы. Каменная насыпь, промерзшие слои, следы древнего налета. У таких могил часто одна печальная логика – лучшее унесли давно. Но под камнем оказалась не пустота. Там была деревянная камера, как сруб, только поставленный для мертвого знатного человека. И внутри лежал лед. Не красивый прозрачный ледок, а плотная холодная масса, которая держала в себе вещи, будто их забыли в огромном подземном ящике. Для археолога это было и счастье, и мучение, потому что находку надо было не просто увидеть, ее приходилось освобождать из холода, слой за слоем, не ломая то, что пережило строителей кургана. Когда лед отступал, он возвращал не одну вещь, а целый порядок жизни. В таких курганах знатного человека не отправляли в землю одного. Рядом клали коней, сбрую, деревянные детали, войлок, ткани, все то, что показывало ранг хозяина и работу множества рук. Это уже не картинка про простых кочевников, которые якобы ничего не оставляют. Перед нами степная элита, богатая, мобильная и очень требовательная к знакам статуса.
Конь здесь был не транспортом на заднем плане, он был частью власти. Его украшали, готовили к погребению, приносили в жертву. Неприятная деталь, но без нее этот мир станет слишком гладким. Роскошь лежала рядом с насилием, и курган честно хранит оба слоя. А потом среди промерзших вещей появился ковер. Красно-охристое поле, строгие рамки орнамента, по краям всадники и пятнистые олени. Будто процессия застывает на одном вдохе. Важно не только то, что он древний, важно, что это ворсовый ковер, сделанный плотной техникой. Такие вещи не возникают на бегу между двумя стоянками. За ним стоят мастера, время, расчет, дорогая шерсть и чей-то вкус, связанный с большим миром. О месте изготовления спорят, но сам рисунок говорит уверенно. Алтай не был краем без связей. Через степи ходили люди, товары, мотивы и способы делать престиж видимым. Сам ковер не выглядит как случайная подстилка из могилы. Он почти спорит с тем, что вокруг него было холодно, грубо и темно. Ворс короткий, узелки сидят плотно, рисунок рассчитан так, чтобы глаз шел от центрального поля к каймам и обратно. Сегодня его легко назвать самым древним сохранившимся ворсовым ковром, но это только сухая этикетка. Гораздо интереснее вопрос, почему он вообще не сгнил? Ответ начинается с чужой ломки. Древние грабители пробили путь в курган и нарушили защиту камеры. Они думали о добыче, а не о вентиляции и воде. Но после их хода в сооружение могла попадать тала и дождевая вода. Каменная насыпь сверху работала как холодный аккумулятор. Внутри горного Алтая вода замерзала, а летом не успевала полностью растаять и уйти. Так погребальная камера постепенно превращалась в ледяной контейнер. Микробы получали плохие условия. Дерево не рассыпалось сразу. Войлок, ткани, кожа и ковер не стали обычной пищей земли. Здесь есть важный парадокс. Грабители испортили могилу и спасли часть ее содержимого. Не из милости. Просто их пролом сделал маленькую инженерную ошибку, которую климат превратил в консервацию. Поэтому в Пазырыке археологи увидели не только предметы, но и саму химию выживания древних вещей. Вода, мороз, темнота, замедленное разрушение. Самый сильный момент в этой истории не даты и не музейная витрина. Это минута, когда из серого льда начинает показываться красный узор. Сначала непонятно, где край, потом видна кайма. Потом проступает ряд фигур. Всадник, конь, олень, снова ритм, снова движение. Вещь, сделанная руками неизвестных ткачей больше 2000 лет назад, оказывается не пылью, а предметом, с которым еще можно спорить глазами. Руденко и его команда забрали из кургана не легенду, а тяжелую хрупкую работу. Оттаять, вынуть, описать, довести, не дать погибнуть уже на свету. Сегодня пазырыкский ковер хранится в Эрмитаже, и вокруг него легко застрять на слове «древнейший». Но если слушать саму находку внимательнее, она говорит шире. Она показывает общество, где престиж упаковывали в коней, ткани и орнамент. Показывает, что степь не была пустым промежутком между цивилизациями. Показывает, как один насильственный погребальный ритуал и одно древнее ограбление оставили нам больше, чем аккуратная закрытая могила могла бы сохранить. И вот что в этом неуютно. Строители кургана хотели спрятать богатство навсегда. Грабители хотели забрать его быстро, а запомнился третий участник – холод. Он ничего не выбирал, но удержал ворс, дерево и следы чужого статуса. Иногда шедевр выживает не потому, что его берегли, иногда его просто не успели разморозить. А дальше нас ждет другой древний предмет, где сохранность тоже окажется не подарком, а странным последствием чужих решений. На рассвете в Хорасане можно пройти мимо одного из самых странных водопроводов мира и вообще его не заметить. Пыльная равнина, низкие холмы, редкая трава. А потом взгляд цепляется за цепочку круглых провалов в земле. Один, другой, третий. Сверху они похожи на следы огромного сверла, но под ними не пустота ради пустоты. Под ногами идет холодная вода, хотя вокруг сухо так, что губы трескаются еще до полудня. Это Киарис-Касабе, Киарис-Ганабада на востоке Ирана. В описаниях ЮНЕСКО его называют одним из самых древних и глубоких персидских киаризов. Его возраст часто связывают с эпохой ахеменидов, но точный старт лучше оставлять с осторожностью. Слишком мало надписей, слишком много работы было спрятано под землей. Главное здесь другое. На поверхности почти ничего нет. Ни арок, ни башен, ни каменной гордости. Только отверстия и валы вынутой земли. Но именно они выдают огромную подземную машину, которую люди построили без насосов, металлического каркаса и привычных карт местности. И построили не для красоты,
красоты, для одного глотка, для сада, для квартала, для поля, которое иначе стало бы пылью. Вода здесь не падала с неба по расписанию, ее приходилось искать там, где горы незаметно держат запас под землей. Мастера смотрели на выходы породы, на влажную линию у подножия, на растения, которые не должны были быть зелеными в такой сухости. Потом били пробные колодцы. Если в глубине находился водоносный слой, начиналась самая нервная часть – материнский колодец. Он мог уходить на сотни метров вниз, до той глубины, где вода еще живет в темноте. От этого колодца галерею вели к поселению, но не просто прямо, как туннель в шахте. Уклон должен был быть почти незаметным. Слишком круто, и поток размоет пол, принесет песок и обвалы. Слишком ровно, и вода встанет, словно ее заперли. Древний инженер ловил тонкую разницу между движением и разрушением. Вот почему ряд круглых отверстий так важен. Вертикальные шахты открывали сверху через равные промежутки не ради зрелища. Через них вынимали землю кожаными мешками, подавали воздух, спускали людей и потом чистили ил. Керис рос одновременно вниз и в сторону, метр за метром. Ошибка в линии могла стоить месяцев труда. Ошибка в уклоне могла убить весь водопровод еще до первого ведра. И вот здесь становится неуютно. Мы привыкли думать о водопроводе как о трубе, которую проложили и забыли. Керис нельзя было забыть. Его нужно было постоянно слушать, чистить, спасать после обвалов. В узкой галерее человек шел согнувшись, иногда почти полз. Над головой глина, рядом мокрая стенка, впереди слабый свет лампы. С поверхности по веревке уходит мешок с грунтом, потом еще один. Наверху солнце, голоса, пыль. Внизу холод и вода, которая не спрашивает, устал ты или нет. Муканни, мастера кериза, работали там, где один неверный удар мог раскрыть рыхлый пласт. Сначала сыплется мелкая крошка, потом звук становится глухим. Стенка начинает отдавать песком. Человек внизу понимает это раньше всех, но бежать почти некуда. Шахта узкая, лестницы нет, только веревка и чужие руки наверху. Цена кериза была не легендарной, она была рабочей. Сорванные ладони, больная спина, риск задохнуться или остаться под обвалом. В сухом городе каждый кувшин воды начинался с таких спусков. Но даже если кериз давал воду, спор еще не заканчивался. В засушливом месте мало открыть подземную реку. Надо решить, кто и когда имеет право подставить к ней свой канал. Поэтому вокруг кериза жила строгая система долей. Вода делилась не словами про справедливость, а временем. Чья очередь пришла, тот открывал лоток к дому, саду или полю. Очередь прошла, вода уходила дальше. За этим следили так же внимательно, как за ремонтом шахт, потому что лишний час у верхнего участка мог оставить нижний участок без урожая. Иногда время мерили водяными часами, чашей с маленьким отверстием, которое тонуло раз за разом. Просто, но очень жестко. Керис Ганабада пережил своих первых строителей потому, что был не одной дырой в земле, а договором. Одни спускались в темноту, другие чистили шахты, третьи ждали своей доли воды и не могли притвориться, что система держится сама. Сегодня над Хорасаном все так же видны круглые отверстия. Они тихие, почти незаметные, но если присмотреться, это не следы пустыни. Это пунктир подземной реки, вырытой руками ради воды, которая должна была прийти без мотора и без шума. Следующая древняя вещь тоже выглядит неподвижной, пока не поймешь, сколько движения она однажды остановила. В темной музейной витрине стоит сосуд, который будто не может выбрать собственный цвет. Снаружи он кажется зеленоватым, почти как отполированный камень, и взгляд сначала цепляется не за чудо, а за резьбу. На стенках спутаны фигуры, виноградные лозы, крошечные мостики стекла. Потом источник света переносится внутрь, и тот же самый кубок внезапно наливается густым красным, как если бы в пустой чаше появилось вино. Никакой жидкости, никакой краски, просто другой путь света. Если увидеть два кадра рядом, мозг почти требует подвоха. Это не может быть один и тот же предмет. Это кубок Ликурга, позднеримский сосуд IV века, сегодня один из самых странных предметов в Британском музее. Его называют диатретом, то есть кубком с ажурной наружной сеткой, вырезанной из стекла. На нем показан миф о царе Ликурге, которого оплетают лозы Диониса. Но миф тут почти отвлекает. Главная загадка сидит глубже самой поверхности. Важно не спешить с красивым словом «древние нанотехнологии». Оно звучит громко, но уводит не туда.
Перед нами не магический прибор и не лабораторный опыт в современном смысле. Перед нами дорогая вещь, сделанная руками мастеров, которые знали огонь, стекло и риск лучше, чем мы обычно представляем. И вот вопрос: как мастерская поздней империи получила материал, который меняет цвет от направления света? Сосуд начинается не в витрине, а у печи, где обычные вещества ведут себя капризно. Песок дает стеклу тело. Натрон, природная сода, помогает ему плавиться при более доступном жаре. Известь делает массу крепче и защищает готовое стекло от воды и времени. Римские мастера работали не с формулами на доске, а с партиями сырья, обломками старого стекла, цветными добавками и памятью рук. В такой расплав могли попасть металлы, иногда случайно вместе с переработанным стеклом или загрязненным сырьем. Иногда намеренно, потому что древние стеклоделы понимали: золото, серебро, медь и другие добавки меняют цвет. Мы не знаем наверняка, насколько точно замысел кубка Ликурга был рассчитан, и честнее оставить этот спор открытым. Но результат слишком тонкий, чтобы назвать его простой грязью в песке. Самое трудное происходит, пока сосуд еще не похож на сосуд. В расплаве частицы золота и серебра должны стать крошечными и равномерными, не блестками, не полосами, не мутной кашей, а невидимой взвесью внутри стекла. Чуть иной жар, чуть другая смесь, лишняя примесь, и вместо будущего чуда выходит обычный темный кусок. Месяцы труда могут погибнуть еще до первого движения резца. Теперь вернемся к витрине и посмотрим не на кубок, а на свет. Когда луч падает снаружи и отскакивает к глазу, стекло выглядит зеленоватым. Когда свет проходит через стенку и выходит с другой стороны, он приносит красный тон. Один предмет не меняет состав, меняется дорога, которую проходит луч. Такое свойство называют дихроизмом. Два цвета зависят от освещения одного материала. Крошечные частицы золота и серебра внутри стекла работают как сложный фильтр. Они по-разному встречают разные цвета света. Часть волн рассеивается и возвращается, часть проходит сквозь толщу материала. Поэтому в отраженном свете кубок холодный, оливково-зеленый, а на просвет становится рубиновым. Современные приборы увидели в стекле такие металлические частицы, слишком мелкие для глаза и слишком важные для цвета. Сегодня их называют наночастицами, но это наше слово, не вывеска на древней мастерской. И здесь эффект становится еще интереснее. Снаружи не нанесена тайная пленка, цвет не спрятан в слое краски, он рождается в самой толще стекла, где мастер уже не мог ничего подправить кистью. Если партия вышла неправильной, ее нельзя было просто перекрасить. Материал либо умел играть со светом, либо нет. Зритель в музее видит не фокус, а дорогую удачу, пойманную в горячем стекле. Но цвет был только половиной опасности. Кубок Ликурга не просто выдули и поставили остывать, его превратили в диатрет, один из самых капризных видов позднеримского стекла. Мастер брал толстую заготовку и убирал лишнее колесом, сверлом и абразивом. Он не приклеивал сетку снаружи, он высвобождал ее из той же массы, оставляя между чашей и ажуром тонкие стеклянные перемычки. Просто удержите эту картину. Хрупкий сосуд лежит в руках. Резец медленно съедает прозрачную стенку. Рядом проступает нога фигуры, завиток лозы, край плаща. Еще немного давления, и перемычка лопается. Трещина бежит туда, где ее уже не спрячешь. В эту секунду исчезает не один узор, а вся предыдущая работа. Плавка, охлаждение, разметка, месяцы резьбы, надежда заказчика. Такие вещи делали не для обычного стола. Это была роскошь поздней империи, предмет для людей, которые могли платить за редкий материал и за мастера, готового рисковать каждым движением. Он пережил мастерскую, хозяев, смену дворцов и языков. В темной витрине он снова зеленый. Стоит пустить свет изнутри, и он краснеет без единой движущейся детали. Впереди останется еще один предмет. Здесь же все держится на 4 вещах: печь, металл, свет и рука, которая не дрогнула. Самая старая полностью сохранившаяся песня с нотной записью дошла не из дворца и не из театра. Она стояла у могилы. Небольшой светлый столб, несколько строк греческих букв, а над буквами крошечные знаки, будто кто-то поставил лишние царапины и забыл их стереть. Вот странность. Эти царапины можно прочитать как музыку. Не как настроение, не как догадку реставратора, а как последовательность звуков, которую сегодня берут и играют. Камень связывают с человеком по имени Сейкил. Он поставил памятник не для будущих учебников, а для памяти об умершем рядом. И все же этот частный жест сделал то, чего не смогли сделать тысячи античных голосов.
Звук сам по себе не хранится, он исчезает сразу, как закрывается рот певца. Но здесь голос зацепился за камень. В этой 60-й истории важна не погоня за рекордом древности, важен масштаб. Ни император, ни хор на государственном празднике, ни победная песнь. Короткая надпись на могильном столбе, почти бытовая вещь. Человек хотел, чтобы прохожий понял его потерю. А через много веков прохожий оказался музыкантом, археологом, зрителем в музее. И перед ним лежала не просто эпитафия. Перед ним была песня, которую можно было не только читать, но и напеть. Теперь подойдем ближе к самому камню. Его нашли в Малой Азии, возле древних Трал, рядом с нынешним турецким Айдыном. Конец 19 века. Археологи и инженеры железных дорог проходят по местам, где античные города давно стали карьерами, садами, дворами. Для местных это просто старый мрамор. Для Рамзи и других исследователей это предмет, который слишком многое говорит мелкими знаками. Столб был надгробным. Сначала текст как будто представляется прохожему. Перед ним памятник, поставленный Сейкилом в память, которая должна жить дольше тела. Ниже идет короткая песня. Она не растянута на свиток, не требует хора и расписания праздника. Несколько строк о том, что жить надо светло, горе не стоит держать до конца, потому что время все равно забирает свое. Подпись указывает на Сейкила и Евтерпу. Вот честная оговорка. Евтерпа могла быть реальной женщиной, а могла звучать как имя одной из муз. Уверенности нет, и в этом даже есть нерв. Камень стоит между семейной утратой и миром музыки. Потом у него начинается музейная биография, перемещения, частные руки, собрания, наконец, Национальный музей Дании. Но главная удача случилась раньше. Камень пережил не потому, что его берегли как святыню. Он пережил потому, что мрамор упрямее папируса, дерева и памяти. Нижняя часть пострадала, а строки песни остались читаемыми. Для древней музыки это почти невозможная удача. Самое заманчивое в этой истории прячется не в словах, а над словами. Мы привыкли искать ноты на линейках, отдельно от текста. Грек, читавший такую запись, видел иначе. Слог песни лежал внизу, знак высоты стоял прямо над ним. Глаз не прыгал между нотной тетрадью и стихом. Голос шел по слову, а маленький знак подсказывал, куда подняться или опуститься. У древних греков были системы музыкальных знаков, связанные с буквами и специальными символами. Для нас они выглядят как крошечная шифровка, но античные теоретики описывали интервалы, лады, названия звуков, и поэтому поздние исследователи смогли сопоставить значки на камне с высотами. Это не магия, это кропотливая сверка. Буква, знак над слогом, место в мелодии. С ритмом хитрее. Камень не дает нам современный такт с привычными долями. Зато греческая речь сама несла длину слогов, а в записи встречаются отметки длительности. Поэтому песню можно собрать как фразу, где слова и мелодия не спорят, а держат друг друга. Остаются вопросы. Какой был темп, пел ли человек один, звучала ли лира рядом. Но основная линия не потеряна. И вот тут короткая эпитафия перестает быть только музейной вещью. Она заставляет род современного человека пройти по тем же слогам, над которыми когда-то поставили эти знаки. Почему же тысячи других мелодий не сделали того же? Потому что музыка в древности часто жила на хрупких носителях. Папирус боялся сырости и огня. Деревянные таблички трескались, инструменты гнили, кожа менялась от времени. Даже если песню знали все, ей не обязательно было оставлять след. Люди передавали ее голосом, а голос не умеет быть архивом. Надгробие играло по другим правилам. В греческом и римском мире камень разговаривал с прохожим. Он называл умершего, называл того, кто поставил памятник, иногда просил остановиться и прочесть. Это была частная боль, оформленная публично. Не для толпы на площади, а для любого, кто случайно задержит взгляд. С эпитафией Сейкила совпало все. Короткий текст, понятная нотная система, прочные буквы, достаточно целый столб. Так работает эпиграфика без громких слов. Сначала очищают поверхность, разбирают каждую букву, отделяют трещину от знака. Потом сверяют музыкальные символы и переносят их в современную запись. И в какой-то момент в тихом зале музея возникает простая возможность. Эту строку можно спеть. Вот почему эта вещь пережила своих строителей так необычно. Камень должен был хранить имя и память о смерти, а сохранил еще и движение голоса. Маленькие знаки над греческими слогами сделали то, чего не смогли сделать целые, исчезнувшие библиотеки песен. Они оставили нам не рассказ о музыке,
а музыку.